Ассаляму алейкум, харлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканал АТР, вы смотрите марафон «Сейф АТР», «Голос Крыма» Майя Буты в эфире. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 3 часа в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня. Для начала предлагаю подключить к нашему эфиру нашего журналиста Романа Спиридонова, который с нами сейчас на прямой связи из Ньюзрума и готов рассказать то, о чем будут говорить в вечерних выпусках новостей, в выпусках «Заман». Рома, приветствую. Приветствую, Гульсум. Сегодня мы будем говорить о таких темах. Говорил на украинском и сорвал овации. В Верховной Раде Украины выступил президент Литовской Республики Гитанас Науседа. Он осудил действия России, направленные на подрыв территориальной целостности Украины. Поддержал создание Крымской платформы и сказал, что Литва к ней присоединится. Науседа также призвал власти Украины не покупать электроэнергию с белорусской АЭС, заявив, что это российский проект. Расскажем подробности визита. Жена арестованного в оккупированном Крыму внештатного сотрудника «Радио Свобода» Владислава Есипенко, Екатерина, обратилась за помощью к Министерству иностранных дел Украины и президенту Украины Владимиру Зеленскому. Она заявила, что задержание ее мужа незаконно, поскольку Владислав в Крыму занимался журналистикой. А Владислава Есипенко оккупационные силовики задержали 10 марта. ФСБшники обвинили его в работе на украинскую разведку, а в машине Владислава якобы нашли самодельное взрывное устройство. В представительстве президента Украины в Автономной Республике Крым уже решительно осудили арест Есипенко, заявив, что Российская Федерация наследует советскую политику, ограничивая свободу слова, преследуя журналистов, блогеров, любых пользователей социальных сетей, для того, чтобы единственной информацией, которую мир получал о временно оккупированном Крыму, была только российская пропаганда. Вспомним об акции крымских татар «Киев-92». Около 1000 человек 19 марта 1992 года собрались возле Верховной Рады Украины. Участники акции передали руководству парламента заявление с требованиями о встрече с Меджлисом и принятия руководством Украины политического заявления о восстановлении в Крыму национальной государственности крымских татар. Расскажем, как начиналась акция и чем она закончилась. Расскажем также, как зам оккупационного муфтия Айдар Исмаилов восхвалял Путина и не заметил в оккупированном Крыму ни репрессий против крымских татар, ни сокращения обучения на родном языке, никаких других проблем, которые появились у крымчан после оккупации Крыма. Поговорим о том, есть ли перспективы принятия закона о статусе коренных народов в украинском парламенте и поддержит ли его фракция «Слуги народа». Вот об этом мы будем говорить сегодня в наших выпусках в 19:00 и в 21:00. Гульсум. Чоксагул, Роман, это был наш журналист Роман Спиридонов. Прямо из Ньюзрума. Не пропустите вечерние выпуски новостей. Ну а мы работаем в прямом эфире на экраны ваших телевизоров. Режиссера периодически выводит номер телефона +3 8073 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Присоединяйтесь по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Ну и подписывайтесь на сайт телеканала АТР, atr.ua маленькими буквами. Сегодня ваша подписка поможет нам продолжать нашу работу на нашем информационном фронте. Ну а мы переходим к обсуждению вышеупомянутых новостей Романом Спиридоновым. И, конечно, хотелось бы наш эфир начать со следующего исторического события, которое, к сожалению, актуально и сегодня. 19 марта 1992 года крымские татары собрались на площади перед парламентом Украины. Участники акции передали Верховной Раде заявление с требованием о встрече с Меджлисом и принятия руководством Украины политического заявления о восстановлении в Крыму национальной государственности крымских татар. Но митинг, который состоялся после этой встречи, начали разгонять уже беркутовцы, которые применяли слезоточивый газ и дубинки. Уже на следующий день
Состоялся многотысячный митинг. 27 марта Президиум Верховной Рады рассмотрел требования крымских татар, но не принял весомых решений. В эти дни участники акции «Киев-92», отметив, что от депутатов нет смысла ждать серьезных политических решений, закончили мирную акцию. Но в последнем митинге в рамках акции «Киев-92» крымские татары приняли резолюцию, которая стала итоговым результатом, еще одну попытку договориться с властью. А в качестве символа взаимопонимания двух народов крымские татары и украинцы посадили каштаны на месте побоища. С нами сейчас на прямой связи, если я не ошибаюсь, историк Гульнара Бекирова. Давайте попробуем ее связать. Гульнара Ханум, селям алейкум. Алейкум селям, Гульсум Ханум. Гульнара Ханум, расскажите нам подробнее, как разворачивались события в эти дни в 1992 году с протестными акциями крымских татар в Киеве и что, собственно, послужило поводом для разворачивания возле парламента Верховной Рады Украины палаточного городка. Ну, действительно, прошло почти 30 лет, да, и эти события, как для меня это не печально, к сожалению, малоизвестны сегодня в Украине. И с еще большим я сожалением хочу сказать, что требования крымских татар, вот почти 3 десятилетия прошло. Вы, наверное, еще не родились, я тогда еще была молодая, но ВОЗ и ныне там, да. И вы показали фотографии, на этих фотографиях молодые активисты наши, которые тоже уже, чьи головы уже убелены сединами. И вот мы почти 30 лет спустя, мы сегодня вспоминаем эти события, когда крымские татары после очень, конечно, яркого, значимого Курултая 1991 года, июня. Все, конечно, помнят, какой был подъем. Возвращение крымских татар было чрезвычайно сложным, драматичным. Это действительно была настоящая жертвенная борьба людей, которые, поколения наших, можно сказать, не знаю, родителей, дедушек, которые привели свой народ без капли чужой крови, не пролив ни капли крови, была очень жертвенная такая борьба, привели свой народ на историческую родину, вопреки всем властям, которые вообще были на тот момент и раньше, да, которые делали все возможное, чтобы крымские татары укоренились в местах изгнания. И в том числе и главный демократ Советского Союза Михаил Сергеевич Горбачев, которого вот недавно чествовали в связи с его очередным юбилеем. И вот кто-то запустил этот миф о том, как Горбачев вернул крымских татар в Крым. Но на самом деле все должны понимать, я не раз об этом говорила, и скажу и сейчас об этом, что крымские татары вернулись на историческую родину только благодаря своей собственной воле, благодаря своим собственным усилиям и вопреки всем властям, которые были на тот момент в Советском Союзе. И центральные власти, и украинские власти, и особенно, конечно, крымские власти, все противились возвращению крымских татар на родину. Тем не менее, крымские татары, которые уже в 1989 году крымские татары, по сути, такой костяк большой жил на исторической родине и начали подготовку к проведению своего национального съезда, потому что чувствовали, что в этом была потребность, да, потому что был такой подъем, но в то же время крымские татары понимали, что власти по-прежнему, мягко говоря, против них. И вообще обстановка в Крыму, конечно, была на тот момент враждебная. Но, тем не менее, собрав эту самую такую волю, да, крымские татары, по сути, ровно 30 лет назад, в июне 1991 года, провели свой национальный съезд. Это вообще отдельная история. Это действительно героическая борьба народа, который уже в местах, уже на родине собрал вот этот важный такой политический институт, национальный съезд, создал орган самоуправления, орган, который должен был решать проблемы, да, народа, меджлис крымско-татарского народа, продекларировал свои цели. И в том числе первая, в общем-то, цель
создание, ну, то есть воссоздание национальной государственности, и была принята декларация о национальном суверенитете, ну, на своей исторической родине. Конечно, она и сегодня, 30 лет спустя, трактуется как угодно так называемыми экспертами, политиками, и мы оказываемся и сепаратистами, и кем угодно, ну, потому что люди читать не умеют, анализировать исторический, политический контекст некоторые не умеют и при этом еще и не хотят, да. Вот. И тогда же, в 91 году, уже, в общем-то, в сентябре, по сути, союз развалился. И, в общем-то, крымские татары стали верными союзниками Украины. Это я говорю не для крымских татар, а для тех украинцев, кто смотрит сегодня наш эфир, которые должны понимать, что крымские татары вообще первые признали независимость украинского государства. Нельзя сказать, что мы были одиноки. Действительно, Народный рух Украины и Вячеслав Черновил, в общем-то, поддержали тогда требования, уже в сентябре 1991 года поддержали требования крымско-татарского народа вот во всех его вот этих чаяниях, да, основных. Если я сейчас найду этот документ, я, может быть, даже процитирую. Но, в общем, суть такова, что уже в сентябре того же года крымские татары начали пикет в Киеве с тем, чтобы были поддержаны вот эти самые требования, которые были продекларированы на Курултае, прежде всего о восстановлении государственности крымско-татарского народа, о том, чтобы решать проблемы коренного народа Крыма, о том, чтобы признать меджлис крымско-татарского народа, ну вот тем самым органом, да, который мог управлять, ну, что называется, не только жизнью крымских татар, но и, значит, жизнью в Крыму. Самое Да, интересное, что требования и вопросы, они как бы не изменились и актуальны до сих пор. Вот это самая большая проблема. Почему, собственно, мы, наверное, я не знаю, какова вот была ваша интенция, Гульсум Ханум, а я утром сегодня, ну, вспомнила, да, там об этих событиях и подумала, ну да, вот у меня уже вот седая голова. 30 лет почти прошло. А требования одни и те же. Вчера на вот эфирах, да, опять были какие-то люди, которые там, ну, помните, эфиры в связи с 18 марта, да, в связи с оккупацией Крыма, да. И опять в который раз уже я смотрела удивленно на тех людей, которые снова говорят: нет, мы не будем поддерживать автономию. А что за такая автономия крымских татар? А крымские татары сепаратисты. И я вот думаю, знаете, вот я вот 20 лет занимаюсь популяризацией истории крымских татар. Я представляю, как больно активистам, если даже мне больно, вот которые были под этими бульдозерами, которые были под дубинками этого Беркута. Вот ну, такое впечатление, что жизнь наша вообще прожита зря. Потому что я доказываю аксиомы, а люди положили свою жизнь на то, чтобы доказывать. Я даже не знаю, вот это такое какое-то глупость, наглость, хамство, вот это отсутствие преемственности власти украинской. Да? Каждому новому президенту нужно сначала доказать, кто такие крымские татары. Коренной народ. Коренной народ Крыма. Каждому, абсолютно каждому руководителю нужно доказать, что чаяния крымских татар в рамках Украины. И я вот, знаете, думаю, да, мы все любим Украину, да, я здесь родилась. И понимаете, я думаю, ну это вообще любовь это или мазохизм? Вообще почему столько лет, столько жизни, да, положено, чтобы ну вот, крымские татары спокойно жили в Крыму, чтобы мы восстановили свой статус. Да? Вот я немножко поздно включилась, я не знаю, вы процитировали заявление Рифата Чубарова от 25 марта 1991 года или нет? Нет, но я хочу это сделать, да, потому что это очень важно. Это как будто, знаете, как будто мы с вами вчера об этом или там позавчера на эфире говорим, потому что ничего не меняется за 30 лет. Как это может вообще ну, так быть, чтобы вот мы так любили Украину, но Украина нас не слышит и не понимает, о чем мы говорим. Как будто мы говорим на разных языках, причем это говорится уже и на украинском языке, и на русском языке, и на крымско-татарском уже много раз об этом говорилось. Ну вот смотрите, да,
Рифат Чубаров 25 марта 1992 года, уже после разгона этой демонстрации, где участвовали тоже знаковые очень личности, и да, практически все лидеры наши сегодняшние, и Виджеп Кашкараметли, и Заир Смедля, и Ильми Умеров, Рифат Чубаров. И вот Рифат Чубаров 25 марта 1992 года на пленарном заседании Верховной Рады Украины говорит такие слова: уважаемые депутаты, восстановление национальной государственности для нас не самоцель, это единственное условие, при соблюдении которого крымско-татарский народ получит возможность возродиться и сохраниться как этнос. И вот его первое, о чем первые наши чаяния. Придание Крыму статуса национально-территориального государственного образования в составе Украины на основе осуществления крымско-татарской нации своего неотъемлемого права на самоопределение. Я просил бы вспомнить декларацию о государственном суверенитете Украины, которую вы приняли практически единодушно. Там точно такое же право записано для украинской нации. Мы тоже хотим не больше, но и не меньше в реализации своих прав. Второе. Соблюдение равных политических, экономических, культурных и иных законных прав всех жителей Крыма, независимо от национальности. Третье. Признание Меджлиса крымско-татарского народа, избранного на общенациональном съезде, в качестве высшего полномочного представительного органа крымских татар и его равноправное участие в решении всех вопросов восстановления прав крымско-татарского народа и определения статуса Крыма. Вот за эти почти 30 лет что изменилось? Точно так же каждое новое поколение крымско-татарских активистов, да и старое тоже, говорит, вот это вот первое, да, придание Крыма статуса национально-территориальной автономии. Но это наша цель. Она такое впечатление, что она вот отдаляется, а не приближается. Вот при Порошенко это мираж. Это Да, был мой следующий вопрос. Гульнархан, к сожалению, у нас мы ограничены немного во времени, остается буквально 2-1,5 минутки. Каковы перспективы, как вы думаете, принятия основных законов для крымских татар, о статусе коренного народа, о внесении изменений в Конституцию Украины в части крымско-татарской национальной территориальной автономии? Гульсум Ханум, я же реалист, потому что я историк, а история наша очень трагична. И если нас кто-то смотрит из представителей власти, я просто хочу попросить их: прекратите уже этот позор, прекратите уже это издевательство над несколькими поколениями крымских татар. Примите уже вот эти законы, которые уже, мне кажется, покрылись нафталином в кабинетах Верховной Рады, которые все уже знают наизусть, все поколения крымских татар. Уже, мне кажется, крымские татары, которые сейчас нас в Крыму смотрят, им даже не то что больно, им даже неприятно, вот что мы об этом напоминаем, потому что это же жизни, это же судьбы, это судьба Крыма, в конце концов. До тех пор, пока крымские татары не будут признаны коренным народом Украины и Крыма, до тех пор, пока не будет принято вот это самое решение о национально-территориальной автономии, никакой деоккупации не будет. Мы это тоже все понимаем. Даже, я думаю, что политики понимают. Вот пусть они... Это просто вопрос политической воли. Вот и все. Çok sağ olun Gulnara Hanım. Bugün teşekkürler. Историк Гульнара Бекерова была с нами на прямой связи. Ну а мы переходим к обсуждению следующих новостей. Россия немедленно должна освободить журналиста Владислава Есипенко. К этому призвал Комитет защиты журналистов. Как известно, ФСБ России заявили, что 10 марта задержали в Крыму Владислава Есипенко за якобы сбор информации в интересах спецслужб Украины. Давайте послушаем цитату Комитета защиты журналистов. Російська влада має негайно звільнити журналіста Владислава Єсипенка, зняти з нього сфабриковані звинувачення і припинити переслідувати і залякувати кримських журналістів. Мінливі звинувачення з боку російської влади і той факт, що Єсипенко не бачив адвоката, обраного його родиною, свідчать про те, що звинувачення проти нього сфабриковані і покликані змусити замовкнути і залякати місцеву пресу. Экс-политический заключенный Микола Семена, которого преследовали за журналистскую деятельность,
Крыму после российской аннексии, считает, что обвинения против задержанного и арестованного на полуострове фрилансера «Радио Свобода» Владислава Єсіпенка абсурдными. Сам процес фотографування в тій ситуації, яка там склалася, в ситуації страху, в ситуації шпигуноманії, це вже підозріле явище. Ті звинувачення, які висунули Єсіпенко, вони абсурдні. Наприклад, його звинувачують, що він здійснював фото і відеофіксацію місцевості. Питається, він що, міг тільки небо фотографувати або що? Ці всі звинувачення – це абсурд, тому що кожен робить те, що закидають Єсіпенко. У цьому немає ніякого складу злочину. Микола Семена зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Микола, вітаю вас, салям алейкум. Добрый день, я приветствую вас, Альшун. Добрый день. Микола, расскажите, пожалуйста, для наших зрителей подробнее, в чем, собственно, заключается абсурдность обвинения в отношении Єсіпенка. Ну, цель оккупационной власти состоит в том, чтобы не допускать украинских журналистов на территорию Крыма, и чтобы они не сообщали остальному миру о том, что там происходит. Вот. И поэтому они все чаще хватают тех журналистов, которые попадаются им в руки, и выдвигают против них самые абсурдные обвинения. Вот то же обвинение, о котором мы только что говорили, о котором я говорил на пресс-конференции. Это же любой, не только журналист, а любой фотограф, когда он идет и что-то фотографирует, это обязательно и фиксация местности, и объекты жизнеобеспечения, и места массового пребывания людей в парке, например, на митинге, в библиотеке, да где угодно. Здесь нет никакого состава преступления. И даже Российский уголовный кодекс не считает, что это шпион, что это шпионаж. Потому что это обычная нормальная человеческая деятельность. А шпионаж он должен быть связан с похищением каких-то секретов военных либо государственных, передачу этих секретов кому-нибудь и так дальше. Ничего же этого относительно Владислава Єсіпенко нет. Он просто фотографировал, выполнял свою журналистскую работу и так дальше. Они это, видимо, понимают, что по этому обвинению привлечь человека нельзя, не только по нормальному, но и по российскому законодательству даже нельзя. Вот. Поэтому они подбросили ему гранату в автомобиль. И все удивляются, никогда за ним ничего подобного не наблюдалось, никакой любви ни к оружию, ни к гранатам, ничего не было. Это повторяется то же самое, что делали с Балухом, например, с Пановым, с Асеевым. Что касается той пресс-конференции, которую вчера демонстрировали в Крыму, то точно так же были пресс-конференции Евгения Панова, Стаса Асеева. И видно, что и Владислав Єсіпенко находится под большим прессом, видимо, после пыток. Жена сегодня рассказывала, что она фактически не узнала его голоса, что он выглядит очень странно, что следы пыток на лице и на шее есть и так дальше. Это вообще, я не знаю, Россия просто позорится на весь мир. Не только тем, что выдвигает против человека незаслуженные обвинения, но и тем, что сама демонстрирует всему миру, как она применяет пытки и как она издевается над теми журналистами, которые имеют намерение просто рассказать в средствах массовой информации, что происходит в Крыму. А как вы думаете, какие интересы и цели преследуют сегодня оккупационные власти, задерживая журналиста Владислава Єсіпенка? Это вот очередной элемент запугивания, пополнения обменного фонда. Вот на кого рассчитано вот это действие? Это рассчитано на тех людей, которые не разбираются, которые не следят за событиями и так дальше. Вот свалилось на них по телевидению такое интервью, и обычный обыватель, возможно, и верит, что это вот, да, поймали лазутчика, шпиона, значит, и так дальше. С одной стороны. С другой стороны, Россия все время должна, или считается, должна нагнетать обстановку в Крыму. Вот. И поэтому она запугивает людей и постоянно держит их в страхе, и постоянно устраивает ситуацию шпиономании, что вроде бы ей все угрожают, она такая бедная, несчастная, что не может избавиться от этих угроз.
и вокруг нее одни враги и так дальше. Это рассчитано также и на российского обывателя. Вот по России там где-то в глубинке пойдет год, в Крыму поймали очередного шпиона. Но все это блеф полный, это абсурд. Спасибо вам большое. Дуже дякую, пане Микола. Микола Семена, экс-политический заключенный, был с нами на прямой связи. А сегодня в эти дни с официальным визитом в Украину прибыл президент Литвы. И сегодня он выступил с обращением к народным депутатам Украины в Верховной Раде на украинском языке, вспомнив об общих героях и осудивши агрессию России. Наші народи разом захищали дорогі для європейської цивілізації вартості, пошану до верховенства права, свободу людини і демократії. Литовсько-українську спільність проявлено в спільних героях. І хоча минуло 7 років від військової агресії, яка зруйнувала міжнародний лад і злагоду в Європі, ми, литовці, далі твердо кажемо: Крим – це Україна. Также президент Литвы Гитанас Науседа призвал Украину не покупать электроэнергию белорусской АЭС. По его словам, Россия пытается использовать проект электростанции для расширения своего влияния. Дозвольте мені додати кілька слів про спільні турботи, які нам накинула небезпечна білоруська АЕС. Будівельник електростанцій Росія не лише піддала ризику здоров'я жителів регіону, але й намагається використати проект електростанцій для розширення свого впливу. Зростаюча крихкість Білорусі означає пряму загрозу для інтересів не лише Литви, а й України. Тому сьогодні хочу прилюдно попросити владу України та її народ підтримати позицію країн Балтії щодо білоруської АЕС та не купувати електроенергії, виробленої в Островці. С нами сейчас на прямой связи Оксана Сироїд, віце-спікер Верховної Ради України 2014-2019 роках. Пані Оксана, вітаю вас. Селям алейкум. Я вас витаю, салям алейкум. Пани Оксана, как вы считаете, какие могут быть практичные договоренности даже в экономическом плане между Украиной и Литвой для того, чтобы противостояние агрессору, то есть России, было наиболее эффективным? Дуже добре, що ви запитуєте саме про спільні економічні дії, тому що сила протистояння Росії, вона якраз лежить в економічній співпраці між країнами Балто-Чорноморського регіону. І тому зовсім не випадково президент Литви сьогодні згадав дві дуже пов'язаних речі: невизнання незаконної анексії і окупації Криму, і виробництво електроенергії на атомній електростанції в Білорусі. Ці дві, тому що Україна, Білорусь і Литва і інші країни, які є в цьому регіоні, вони сьогодні є щитом від російської агресії. І Литва дуже добре усвідомлює, що розподріблення, так, спочатку от Росія там забирає Білорусь, Росія посягає на Україну, і Литва розуміє, що країни Балтії, вони є наступними в черзі, що Росія не зупиниться, вона потребує контролю не лише над Чорним морем, але й над Балтійським, і тому загроза є велика для країн Балтії. В чому може бути співпраця? Балтика, взагалі Балтійський регіон і Литва, в тому числі, вони це країни, які мають дуже добре налагоджені сьогодні торгівельні шляхи для постачання до Європейського Союзу. Переконана, що ми могли би також бути частиною якихось спільних історій, пов'язаних із торгівлею. Крім того, те, про що також говорив президент Литви, як на мене, це дуже важливо, це про їхній досвід входження до ЄС. Він так делікатно зазначив про те, що ми повинні дбати передовсім про інтереси своєї країни. Литві було складно, вона має невелику територію, невелике населення, але литовці дуже активно
відстоювали свої права при входженні до ЄС. Мені здається, що якраз співпраця з Литвою і, можливо, налагодження якихось двосторонніх стосунків і, можливо, стосовно виробництва і торгівлі, воно якраз би посилило позиції в ЄС Литви і, можливо, так само би посилило і майбутні позиції України під час входження до ЄС. Президент Литвы призвал Украину не покупать электроэнергию белорусской АЭС. Есть ли у нас другая какая-то альтернатива? Альтернатива нас завжди є. Електроенергії сьогодні виробляється багато, і Україна має потенціал виробництва електроенергії. Не забувайте, що в нас відбуваються маніпуляції з виробництвом електроенергії, тому що 40% електроенергії сьогодні, майже 50% виробляється атомними електростанціями, але 40 виробляється монополістом, фактично одним. І ми потрапили в залежність і вимушені купувати електроенергію сьогодні через те, що монополіст нечесно поводить себе на ринку. Нечесно забезпечує тою електроенергією, яку він повинен виробляти. І це питання не тільки про те, де ми будемо купляти електроенергію. Я би сьогодні поставила питання по-іншому. А що держава Україна робить для того, щоб монополісти її не шантажували? Тобто, які ми сьогодні запобіжники потрібно розробити і прийняти парламенту, передовсім, як обмежити так само регуляторів для того, щоб Україна убезпечилася від шантажу з боку монополістів. А такие механизмы есть ограничивания Ахметова в данном случае? Сьогодні таких механізмів немає взагалі ніяких. І це не тільки в царині електроенергії. Той самий пан Ахметов, ми ж знаємо, він виробляє велику частину електроенергії і він так само продає велику частину електроенергії. Тобто він ще й видобуває вугілля, тобто він має організовану монополію і вертикально, і горизонтальні. І він має горизонтальні монополії і видобутку вугілля, і виробництві електроенергії, продаж електроенергії. І ще й має вертикальну наскрізню монополію стосовно цього. Це є величезний інструмент шантажу, яким він, звичайно, користується. Але держава не має сьогодні жодного запобіжника. Антимонопольне законодавство неефективне. Всі монополісти сьогодні мають свої інтереси в антимонопольному комітеті, вони контролюють антимонопольний комітет. Закону про критичну інфраструктуру в Україні немає і про захист її, тому що, наприклад, якщо монополіст, верніше, навіть не так, якщо управитель чи власник критичної інфраструктури десь в європейській країні чи в Сполучених Штатах би посмів шантажувати державу і громадян країни, то приїжджають спецслужби, кладуть всіх на підлогу рівненько, відновлюють роботу критичної інфраструктури і тоді всіх ведуть до суду. Оце так має себе вести держава, яка захищає своїх громадян від шантажу власників критичної інфраструктури. Давайте подключим сейчас к нашему эфиру народного депутата Украины, фракция «Голос» Соломію Бобровську. Она с нами на прямой связи по телефону. Пані Соломію, вітаю вас. Доброго дня, вітання вам. Сегодня в Верховной Раде Украины выступал президент Литвы. Какие важные тезисы, озвученные им, вы бы отметили? По-перше, вся його промова була сповнена насправді змістом і посилу до українського народу. Дуже приємно, що він знайшов час виступити в парламенті і передати вітання від дружнього і дуже близького нам народу литовського. І, безперечно, неодноразове запевнення в тому, що вони стоять по нашій стороні в збройній агресії, що санкції потрібні до того моменту, допоки російська агресія не припиниться і Крим не буде повернутий, і не будуть деокуповані території, про жодне припинення санкцій не може йти мови. Більше того, безпечно, він наголосив на спільному минулому, який має будувати наше спільне майбутнє, і про те, що Литва залишається поруч з нами в руху напрямку реформ. Більше того, він звернувся і до нас з проханням підтримати бойкот добудови Білоруської АЕС і
фактично припинити купляти електроенергію в Білорусі. Пам'ятаєте, що саме ця АЕС, вона знаходиться доволі близько до кордону з Литвою, і для них це є питання, зокрема, в першу чергу, національної безпеки. Це те питання, яке дуже сенситивне і болюче для литовців. І з підтримкою було звернення і віднесено до депутатів, до президента, до уряду. Власне, і те, що сьогодні половина виступу звучала все ж таки українською мовою, засвідчує, як на мене, величезну повагу і до спільної історії, про яку сьогодні пан президент згадував, зокрема, про князя Острозького і про місто Острог. Це було доволі приємно і розуміємо повністю контексту, що відбувається, зокрема, в нас, и на каких стадиях мы в том числе находимся. Пани Соломея, еще такой вопрос. Вы вчера сообщили о том, что открыто уголовное дело, если не ошибаюсь, по отношению к народному депутату из ОПЗЖ, который на своей странице Facebook опубликовал карту Украины без Крыма. Речь идет о Вадиме Рабиновиче. Как вы оцениваете перспективы данного уголовного дела? Могут ли его привлечь к ответственности или же все канет в лету, как у нас часто, к сожалению, бывает в Украине? Насправді це мало бути притягнуто до відповідальності. Мені дивно, чому прокуратура сама не відкрила, і потрібен був лист. Це вже неодноразово моє звернення щодо певних представників ОПЗЖ. І, як на мене, Рабінович сьогодні своїми діями тестує суспільство, депутатів, своїх колег на реакцію на подібні публікації. Тому що це судиться стаття Кримінального кодексу щодо посягання на територіальну цілісність. Я би дуже хотіла, щоб насправді вже був і вирок, хоча б якийсь в Україні був прецедент по 110 статті, тому що досі немає прецеденту. Хотілося, щоб суд був би тут цього разу не глухим, не німим, так само разом з слідчими, і за такі речі було публічне і кримінальне покарання, як і говорить про це закон. Тому що санкції мої єдиними на українських громадян, що в принципі доволі дивно було багато сприйнято юристами, але в першу чергу це має працювати суди і прокуратура в обвинуваченні за подібні речі. Дякую дуже, пані Соломія Чухсаглому. Соломія Бобровська, народний депутат України, фракція «Голос», была с нами на прямом зв'язку. Пани Оксана, сегодня также президент Литвы выразил свою решительную поддержку Украине в вопросе создания крымской платформы по деоккупации полуострова, а также вчера страны G7 также поддержали эту инициативу. Я предлагаю нам вместе сейчас послушать цитату стран G7 и продолжить нашу беседу. Сьогодні, через 7 років після незаконної анексії Росією Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, ми підтверджуємо нашу непохитну підтримку і прихильність незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України в її міжнародно визнаних кордонах. Ми беззастережно засуджуємо тимчасову окупацію Росією Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Спроби Росії узаконити її не визнаються і не будуть визнані. Ми засуджуємо порушення Росією прав людини на півострові, особливо кримських татар. Ми закликаємо Росію дотримуватися своїх міжнародних зобов'язань, надати доступ міжнародним спостерігачам і негайно звільнити всіх несправедливо затриманих. Наконец-то, спустя 7 лет оккупации полуострова, Украина приняла стратегию по деоккупации и реинтеграции Крыма, в рамках которой идет эта инициатива Крымской платформы. Как вы оцениваете перспективы работы саммита следующего? Найперше, що я хочу сказати, що це рішення України означає, що нарешті з'явилися люди, яким це справді не байдуже. І це означає, що попередня влада, попри те, що багато декларувала заяв про підтримку деокупації Криму, не надто хотіла вдаватися до активних дій. І сьогодні створення Кримської платформи я вважаю, що це дуже важливе. Це дія, розумієте? Це не просто рішення, це дія. Чому Росія так обурилася? Чому Росія це знецінює, нападає, так веде себе агресивно? Тому що вона побачила дію, активну позицію України. Звичайно, ми всі розуміємо, що створення самої платформи, воно ж не призведе до деокупації
як в прямому сенсі цього слова, тому що від того, що люди зберуться на саміт і будуть щось говорити, ну, напевно, це росіян не відлякає, і вони не сядуть на човни і не попливуть назад до своєї Росії. Напевно, так не станеться. Але в чому тоді, ви запитаєте, в чому ж тоді цінність цієї платформи, цієї дискусії? Власне, в дії. Тобто те, що Украина не просто заявляет «Крым – це Украина», так, и все повторяют «Крым – це Украина». Ну да, этот лозунг мы уже слышим на протяжении 7 лет. И знаете, вот если в 2015-2016 году вот эти призывы, осуждения, выражение обеспокоенности из уст мировых лидеров, оно еще как-то вот нас подбадривало, то сейчас, спустя 7 лет, это уже, к сожалению, ну, сказали. Спасибо. Ну, абсолютно, абсолютно. І стратегія Росії завжди була і буде далі, щоб всі про це забули. Це є головна стратегія. І Росія хоче, щоб всі з цим змирилися, забули, перестали про це згадувати, щоб це прийняли як факт. І, власне, через те Росія так збісилася на створення Кримської платформи, тому що з'явився майданчик, який не дасть про це забути. Тобто, фактично, це є така як антистратегія, так? Тобто, антистратегія для Росії, це стратегія України, антистратегія для Росії. Тобто, ми створили майданчик, який нам дозволяє обговорювати, досліджувати, різні формати створювати, збирати політиків, можливо, експертів, аналітиків, військових, тобто в різних форматах постійно про це наголошувати. Я не знаю, як сьогодні бачать достеменно творці Кримської платформи її роботу, але повністю це підтримую і завжди готова буду долучитися до роботи цього майданчику. Ну а какая, как вы думаете, должна быть институциональная модель этой платформы? Ну вот ок, да, давайте представим. 23 августа собрался саммит, поговорили, приняли декларацию. А что дальше? Якщо ви мене запитуєте, я би розглядала її в кількох напрямках. Тобто я би обов'язково мала би такий глобальніший чорноморський гурток, скажімо так, політичний. Тобто як можливість збиратися представникам політичного середовища з цього чорноморського басейну, можливо, навіть середземноморського чорноморського басейну, де би мала бути Туреччина, інші країни, Грузія, так? І де би обговорювали цю стратегію Росії, що ми можемо протиставити. В цьому майданчику обов'язково мало би бути присутні також Сполучені Штати, які сьогодні є одним зі стримуючих факторів від тої поширення цієї агресії Росії в Чорному морі. І це один напрямок. Інший напрямок обов'язково це мав би бути такий, я би сказала, юридично-експертний, тобто де би люди збирали якомога ширшу базу даних всієї інформації, яка пов'язана із злочином агресії, окупації Криму і всіх тих злочинів, які сьогодні Росія в зв'язку з цим проявляє. І, звичайно, це напрямок захисту самих прав людини, тобто озвучування майданчик, який би давав голос, так, тим людям, які переслідуються в Криму, кримські татари і українські, які сьогодні переслідуються в Криму окупаційною адміністрацією. От щонайменше цих три напрямки, мені здається, що вони би були дуже цікаві. Більше того, я би запрошувала до Кримської платформи саме Балтійські країни, країни Балтії, через те, що я сказала раніше, тому що Балтійське море є наступним, тобто це наступна ціль російської окупації. І чим більше ми будемо зараз обмінюватися інформацією, говорити, мати спільну стратегію, тим більшій безпеці ми будемо. Россия должна участвовать в Крымской платформе? Це, мені здається, такі трохи танці з бубнами, та? Бо з одного боку говорити якби хочеться з Росією, бо начебто з надією, що Росію можна переконати. Але давайте будемо реалістами. Росія Крим не для того захоплювала, щоб його повертати. І вести перемовини стосовно Криму Росія
буде в найближчому майбутньому через те, що Крим Росії потрібен як стратегічна військова база в Чорному морі. Також для її експансії в Африці. Тобто це не просто місце, де живуть там українські і кримські татари, чи кримські татари і українці, і яких Росія хоче переслідувати. Там є стратегічна військово-політична ціль на цій території. І Росія від цього не може відступитися. Тому сумнівно, що Росія туди війде. Але я би зовсім не робила це передумовою функціонування платформи. Нема їх, то нема. Важливо, що є ми. І важливо, що є наша позиція. Пані Оксана, вот мы в эти дни говорим о 7-й годовщине оккупации полуострова, говорим о том, что было, о том, что есть и будет, вот о том, что было. Ведь вы были вице-спикером парламента с 2014 года. Вот когда в 2014 году случилась оккупация Крыма, вот как вы это все воспринимали? Вы думали, что это затянется намного, вот до 7 лет, уже 7 лет, или же все-таки думали, что может разрешиться в течение 1, 2, 3 лет? Коли почалася окупація Криму, я ще не була в парламенті, і я тоді почувалася, я вам скажу, як я почувалася. Я почувалася приблизно, напевно, як почуваються жертви зґвалтування. Тобто це відчуття повної безпорадності, коли є хтось, хто тебе насилує, а ніхто тобі не допомагає. Тобто, тому що реакція країн Заходу, вона була радше потримати руки, щоб не дьоргалися жертви. Ніхто особливо нічого не говорив, і наскільки я розумію, та реакція, яка була неофіційна, вона була типу нічого не робіть, щоб не було гірше. І власне це тільки заохочувало Росію до наступних агресивних дій. Тому я вважаю, що відповідальність всі несуть за окупацію Криму. І українська влада, і тодішні, і всі попередні українські влади, але так само і міжнародна спільнота, тому що вони дозволили відбутися цьому акту агресії і анексії, і окупації. Якщо казати про пізніше, вже коли я прийшла до парламенту, то я можу сказати, що були спроби взагалі перестати говорити про Крим вже в 2015 році. І в багатьох європейських столицях, я вам можу сказати, були такі досить активні політичні середовища. Так, вони публічно говорили, що Крим – це Україна, але не публічно вони дуже дратувалися, коли ти їх повертав до розмови про Крим. Давайте поговоримо, от ми казали, давайте говорити про Крим. Чому ви про Крим не говорите? Ви говорите тільки там про Донбас, а Крим куди дівся? І часто політики, наприклад, там відмахувалися, ви ж розумієте, що це перспективно. На это же был и расчет, в принципе, России, да? Ситуация на Донбассе, чтобы отвлечь внимание от Крыма. Абсолютно. І зробити Донбас розмінною монетою, а Крим заступити так, щоб залізобетонно. І тоді я вам скажу, це небажання європейців взагалі піднімати і якось розвивати цю тему Криму. То я думаю, що в 2015 році багато європейських політиків розраховували на те, що швидко реалізуються мінські домовленості. І знаєте, це буде як в цього руки обтрусили, тобто з Кримом, так як є. Так є сьогодні, де-факто російський, офіційно ми ніколи не визнаємо, але де-факто російський, тут виконалися мінські домовленості і все повирішували і вернулися до життя в попередньому ритмі. Їм це було, я би їх не звинувачувала тут, тому що це їхній прагматичний інтерес. Їм потрібно торгувати з Росією, в них свої інтереси. І тут важливо, щоб Україна відстоювала свої інтереси, тому що слухають тільки сильних, не треба розраховувати на співчуття. Треба розраховувати на те, що ти будеш мати свою позицію і будеш її відстоювати. І мені здається, що змінилося з 2015 року, що ми всі, як суспільство, стали трохи відважніші. Ми почали сміливіше говорити про наші інтереси. Про те, що нам не потрібен виконання Мінську, що нам не потрібні вибори на окупованих територіях, що Крим це Україна, це не просто фраза, треба щось робити, бо вже одна і та сама фраза не може повторюватися стільки разів без будь-якої дії. Тобто ми стали сміливішими у
в артикулюванні і відстоюванні своїх інтересів. Це добре. Если мы не можем выполнить Минск, а выполнение Минска по тому порядку, который требует Россия, это капитуляция, тогда в чем смысл минских переговоров, которые идут, в принципе, и сегодня? Це також танці з бубнами, розумієте, це декорація, тобто це підтримання процесу, бо наче потрібен якийсь процес. І він справді потрібен, той процес якийсь потрібен, бо потрібно, щоб хтось говорив з тим самим Путіним. І той мінський процес, він дає можливість з ним говорити, принаймні, європейським лідерам. Але цей процес нічого не дасть. Ми маємо бути свідомими. Тобто він сьогодні, так, він нам, можливо, купує певною мірою час. Але насправді, якщо б ми Мінськ виконали, то би наш час скінчився, бо він би нас просто вбив. Виконання мінських домовленостей. Мінські домовленості, ми його, до речі, дослідили на Львівському безпековому форумі, зробили такий ретельний аналіз моделювання. І ми... Розумієте, висновок, який головний. Мінські домовленості є односторонньою угодою. Там є тільки одна сторона – Україна. Тобто і так програє Україна. Там більше немає іншої сторони. Немає. Там немає Росії. В Росію нічого не можна зобов'язати робити відповідно до Мінських домовленостей. Тобто це просто знущання над Україною. І ось ми в такій... розщепірці. Тогда с чем можно сравнить этот Минский процесс? К примеру, можно ли сравнить его с Нагорным Карабахом, с Азербайджаном? Ведь там тоже у них был Минский процесс на протяжении 30 лет. Шел этот процесс, но на протяжении этих 30 лет Азербайджан укреплял свою обороноспособность. И что бы ни говорили о том, что вот Турция помогла Азербайджану, мы ведь понимаем, что сильные помогают только сильным. Повністю погоджуюся з вами, але я би порівняла Мінські домовленості з іншим історичним документом, називається «Нота Сталіна». Це документ 1952 року, коли була утворена Федеративна Республіка Німеччини і тоді Німецька Демократична Республіка. Сталін утворив Німецьку Демократичну Республіку на частині окупованої території німецької. І Сталін прислав Аденауру, канцлеру ФРН, пропозицію, фактично Мінські домовленості. Він йому сказав, давайте об'єднаємо Німеччину на умовах того, що Німеччина відмовиться від участі в НАТО, амністувати нацистів і провести вибори на всій території. Один в один, ні, вам нічого не нагадує, правда? А наскільки все в історії циклічно. І тоді Аденауер відповів Сталіну, що єдність може бути тільки у свободі. Тому поки Німецька Демократична Республіка не буде визволена від радянської окупації, ні про яке об'єднання йтися не може. Я думаю, що нам треба цей досвід брати на озброєння і так само казати, єдність тільки у свободі. Будуть звільнені території, будемо тоді об'єднуватися. Вот вы упомянули Германию, и я бы хотела с вами обсудить политику Германии и, собственно, Северный поток-2, на котором они продолжают так настаивать. Но вот недавно Госдеп США, именно Блинкен, напомнил о возможности применения санкций против компаний, которые участвуют в завершении строительства российского газопровода «Северный поток-2». Вот что он сказал. Давайте вместе послушаем. Як зазначив президент, «Північний потік-2» є поганим проектом для Німеччини, України і наших партнерів і союзників у Центрально-Східній Європі. Держдеп відстежує зусилля із добудови «Північного потоку-2» та оцінює інформацію про компанії, які, схоже, залучені до проекту. Дожмут ли американцы «Северный поток-2», как думаете? Дуже на це сподіваюся, якщо чесно, тому що присутність Росії, російських енергетичних компаній і інтересів на європейському континенті є сьогодні критичною. І перемога чи поразка Північного потоку-2 це означатиме не тільки там побудувати якусь трубу і почати качати газ, а це велика загроза взагалі для
незалежності Європи, Європейського Союзу від Росії. Тобто це така окупація. Я би сказала, що це своєрідна окупація безкровна поки що Росією європейського континенту. І те, що європейці не розуміють, що спорожніла українська труба фактично так само може дати Росії карт-бланш на більш агресивну військову збройну політику стосовно України. Тому що сьогодні якраз труба досі є нашим щитом, бо не можна, розумієте, вести сухопутну війну чи, не приведи Боже, тут якось бомбардувати ці території не можна, поки через цю територію прокачується російський газ до Європи. А тепер уявіть собі, що ця труба спорожніла, і ми не маємо чим захищатися. Тобто для нас це такий другий Будапештський меморандум, умовно кажучи. Тоді забрали ядерну зброю, тепер будують Північний потік-2. Німці цього не бачать, вони дуже дратуються на цю історію. Вони кажуть, що це тільки комерція, тут немає ніякої політики, тому що до будівництва причетні також німецькі компанії і політики німецькі, і вони зацікавлені в завершенні цієї історії. Але це буде... Це такий, якщо знову ж таки брати історичну аналогію, це такий своєрідний новітній пакт Молотова-Ріббентропа, так? І от він, знаєте, от вони наближуються, і тут тільки сьогодні Америка є противагою, яка намагається їх розвести. І правильно робить, тому що йдеться знову ж таки про поділ Європи. І це не буде корисно жодній європейській країні, це не буде корисно для світу, ну і зрозуміло, що це буде дуже згубно для України. Но, тем не менее, немецкие политики пытаются всячески договориться с новой администрацией президента США и каким-то образом уговорить их снять санкции с компаний, причастных к строительству. Как вы думаете, могут ли США снять санкции Северного потока-2, если будет уменьшена или нейтрализована угроза остановки российского газа транзита через Украину? Американці, вони ж не діти, так? Вони ж розуміють ціну обіцянок Росії. Те, що Росія сьогодні буде обіцяти, то, що вона збереже транзит через Україну, якщо в неї з'являться потужності робити це в обхід України, то ніяка обіцянка Росії не працює. Ми в цьому пересвідчилися, мені здається, вже тисячі разів за історію Російської імперії, чи Радянської імперії, чи новітньої Російської Федерації. Тому ілюзій не треба мати, і Росія, власне, Сполучені Штати цих ілюзій не мають. Але які буде використовувати аргументи Німеччина і чи вдасться переконати Сполучені Штати? Мені зараз важко сказати. Я сподіваюся, що ні. Але якщо ви пам'ятаєте, це було... Коли це було, ми ще, здається, були в парламенті, тоді привезли нам черговий договір, який мали підписати про гарантії Росії, як вона буде транспортувати газ через територію України після запуску Північного потоку-2. І тоді, власне, дуже відверто всі про це говорили, що ціна російським обіцянкам, вона нуль. Мы уже несколько дней обсуждаем резонансное событие, резонансное заявление Байдена о том, что Путин убийца. Вы наверняка слушали это интервью, видели, и наверняка видели и реакцию Путина на это заявление Байдена, истерику в пропагандистских СМИ РФ. Можно ли сказать, что сейчас началась такая холодная война между США і Росією? Я думаю, що йде позиціонування. Звичайно, Росія хоче, оскільки адміністрація в Сполучених Штатах змінилася, я думаю, що Росія в різний спосіб зараз намагається запропонувати новій адміністрації Сполучених Штатів угоди різні, так? Тому що інтереси, наприклад, є інтереси на Близькому Сході, є інтереси в Афганістан,
там інші країни. Є Ближній Восток. Так, я ж кажу, на Близькому Сході. Є інтереси в Європі, той самий Північний потік. Є, звичайно, інтереси в Україні. Тобто інтересів, і не тільки Україна є, наприклад, зараз ми бачимо країни середземноморські також, тобто Балканські держави, там велика присутність Росії з'явилася, що загрожує цілісності НАТО. Ну, тобто багато є оцих от вимірів, куди Росія вже зайшла, і я думаю, що Росія буде зараз намагатися торгуватися, тобто міняти щось на щось. Це в них, ну, це так модно, так, у великій політиці. Це називається to bargain, так? Тобто торгувати. І я думаю, що оце твердження президента Байдена, воно дуже важливе, тому що воно показує оцю межу торгівлі. Так? Тобто це так проведена якась червона лінія, яка позначає, куди торгівля не може зайти. Тобто де не можуть бути досягнуто якихось домовленостей. Як на мене, це добра червона лінія, тому що зрозуміло, що світ політичний і геополітичний, він дуже прагматичний. Не треба очікувати, що там всі хочуть один другому добра. Але оці публічні позиціонування, там, коли один президент називає іншого вбивця, значить він показує, тобто з чого він не може упуститися в своїх домовленостях і розмовах. Дякую вам дуже, пані Оксана. Оксана Сироїд була з нами на прямому зв'язку, віце-спікер Верховної Ради України в 2014-2019 роках. Президент США Байден отказался ответить на вопрос, планирует ли он проводить новый разговор с лидером России Владимиром Путиным. Новый разговор предложил президент России сам после окончания своего выступления, посвященного ситуации с вакцинацией от коронавируса. В США американский президент проигнорировал вопрос прессы. Одним из первых был вопрос, согласен ли он на предложенный Путиным разговор. Байден не ответил ни на один из вопросов журналистов и просто вышел из зала, где проходил его брифинг. А вот по словам пресс-секретаря Белого дома Дженнифер Псаки, президент США не жалеет, что назвал российского коллегу убийцей. Вот что она сказала. President Biden regret calling Vladimir Putin a killer? Ні, не шкодує. Президент дав пряму відповідь на пряме запитання. Россия будет стремиться сохранить отношения с США даже после того, как президент Америки Байден назвал Путина убийцей. Об этом сообщил пресс-секретарь Путина Песков. Президент заявлял желание продолжать отношения, несмотря ни на что, поскольку это в интересах стран и всего мира. С нами сейчас на прямой связи российский журналист Игорь Яковенко. Давайте его поприветствуем. Игорь, здравствуйте. Добрый вечер. Игорь, мы видим такую сдержанную позицию Пескова, сдержанную позицию Путина, в отличие от той истерики и воя, который поднялся в средствах массовой информации России. Почему? Ну, действительно, это удивительно, и это не в традициях Путина с его, так сказать, попытками изображать из себя мачо. Как-то не по-пацански получается, правда? Нет, не совсем. Не мачо ни разу, не брутальный совсем, а такой странный мальчик, который отшучивается детскими дразнилками, только из трубочки не плюется жеванной бумагой. Значит, и смиренно просит Путина, вернее, Путин смиренно просит Байдена с ним пообщаться, поговорить, значит, подебатировать, подискутировать. В общем, совершенно не в традициях Путина. И, безусловно, там не в традициях ближайшей его обслуги. Потому что, да, действительно, телевизор взорвался, телевизор орет там про войну что-то, про то, что надо Аляску забрать и так далее. Ну, а, скажем, Мария Захарова говорит, нет, мы не будем нагнетать, мы не будем ничего разрушать. То есть это та самая Мария Захарова, которая обычно, как, там, я не знаю, не хочется оскорблять коммунальную кухню, как она себя ведет. То есть это действительно неожиданно. И связано это было, безусловно, с тем, что на самом деле Байден поставил на лбу Путина клеймо «убийца»,
И это клеймо на следующий день подтвердил Европейский Союз. Очень важное заявление, которое не столь яркое, потому что там не самые главные чиновники, но тем не менее официальная позиция Европейского Союза, да, Путин убийца. И конкретно говорится о том, что да, действительно, вот по его приказу, при его правлении совершались многочисленные убийства. И это очень важная история. То есть он впервые столкнулся с тем, что он фактически объявлен изгоем. Потому что когда у человека на лбу клеймо убийца, то, ну, в общем, есть определенные ограничения. Так сказать, понятно, что его будут, конечно же, по-прежнему там куда-то приглашать, с ним будут здороваться, но после этого будут очень тщательно мыть руки. И это очень важная история. Путин, на самом деле, перешел на совершенно другой уровень. И он, конечно же, не готов вот к такому, так сказать, противостоянию со всем миром. Потому что там та холодная война, которая была объявлена 75 лет назад, она была объявлена, во-первых, совершенно другой стране, которая находилась совершенно на другом уровне, я имею в виду Советский Союз, по мощи несопоставим с путинской Россией. Ну и, во-вторых, там все-таки не было личностного клейма. То есть Черчилль не называл там, даже того же Сталина он не называл убийцей, хотя у него на это были, безусловно, основания. То есть здесь были персональное клеймо. Это совершенно другая история. Поэтому, то есть Путин примерно понимает, да, что если он сейчас будет вступать в конфронтацию, он проиграет? Вне всякого сомнения. У Путина на самом деле нет поведения вот в этой ситуации. У него было всегда поведение в ситуации, когда слабый Запад, когда там нет ни Черчиллей, ни, так сказать, ни Маргарет Тэтчер, никого. Ну, Байден, конечно же, не очень похож ни на Черчилля и особенно на Маргарет Тэтчер по ряду причин. Но, тем не менее, в общем, более-менее понятно, что здесь он столкнулся с очень серьезным оппонентом опытным. Особенно смешно, конечно, когда Путин вызвал Байдена на дебаты. Байден 50 лет в дебатах просто живет. Он 50 лет живет в дебатах. Путин ни разу в жизни ни в каких дебатах не участвовал. Поэтому он не знает просто, что это такое. Но это смешно. Он прекрасно понимает, что никто с ним ни на какие дискуссии не пойдет. Ну, поэтому так вот бросает вызовы. Детский сад, штаны в горошек. Ничего другого сказать нельзя. Он, безусловно, растерян. Он не очень ожидал, что вот так вот с ним сейчас обойдутся. То есть можно ли сказать, что вот на международной арене в лобовую они не идут, а вот для внутреннего потребителя есть всякие шоу, телевизор, пропагандисты, вот какие мы герои, смотрите. Вне всякого сомнения будет продолжаться истерика, Байдена будут обзывать, там всякие Кадыровы, Соловьевы и прочая вот эта вот публика, которая, ну, вся эта вот обслуга путинская, информационная и политическая, они, конечно, будут заходиться в истерике, они будут поливать грязью, они будут орать, что он в деменции и так далее. Но, ну и, кстати говоря, есть единственный ответ, который в состоянии Путин дать, серьезный ответ Путин дать на вот это клеймо, которое на него поставил Байден, это, ну, как у нас в России говорят, Воронежу надо приготовиться. То есть бомбить Воронеж, ну, имеется в виду уничтожать внутреннюю оппозицию, и это сколько угодно. Уже Соловьев заявил, в его программе это было очень сильно поддержано, что надо срочно принять меры, завести уголовные дела против тех, кто призывает к санкциям, ну, внутри России, за ее пределами, кто призывает к санкциям против России. То есть борьба с пятой колонной, с нас предателями, ну, с такими, как я, например, она будет вестись крайне жесткими мерами. Игорь, вот сейчас новость появилась, я бы хотела, чтобы вы ее прокомментировали. Президент США Байден прокомментировал предложение своего российского коллеги Путина провести дискуссию в прямом эфире. Об этом сообщает корреспондент Bloomberg в Белом доме. Цитирую Байдена: «Уверен, что в какой-то момент мы поговорим». Конец цитаты. Ну, слушайте, это действительно в какой-то... На самом деле, понимаете, Байден там при всех возможных, мы до конца не знаем, что он из себя представляет как президент, потому что в этом качестве он не очень давно. Но, тем не менее, это человек, безусловно, прошедший очень большую школу. Естественно, конечно, да, поговорим. Очень характерно Псаки ответила на прямой вопрос о том, когда вообще поговорят. Ну, подождите, сказала Псаки. Вы понимаете, он только же недавно с ним говорил. Значит, там есть очень много лидеров государств, с которыми
Байден еще не говорит. То есть в очередь, Путин, в очередь. Становись в хвост большой. То есть это не разговор с руководителем, не отношение к руководителю ядерной державы, который имеет какое-то значение. Становись в очередь, когда-нибудь поговорим. Потом, не сейчас. Это крайне, это может быть даже еще более пренебрежительное и оскорбительное по факту ответ на вот это предложение. Иди в очередь, встань там, подожди немножко, в углу постой, так сказать, остынь. Потом, может быть, когда-нибудь поговорим. Ну, в общем, такой вежливый шлепок по затылку. Ну, так вот, на сегодняшний момент таково место Путина. Игорь, как вы думаете, какие может спровоцировать процессы, вот эта перепалка между Байденом, Путиным? Чего ждать? Боятся ли в России анонсируемых Байденом санкций? Ну, что касается бояться, тут уже поздно, потому что санкции будут, безусловно. Санкции будут и персональные, и секторальные. У меня есть все-таки очень большая надежда, что никакого Северного потока-2 не будет. Вот я все-таки рассчитываю на это, потому что сегодня действительно уже довольно сильна политическая воля, чтобы это предотвратить. Но что касается персональных санкций, да, я надеюсь, что они будут не такие беззубые, как последние санкции Евросоюза, когда, в общем-то, под санкциями оказалась та четверка, которая и так никуда не выезжает и, безусловно, не имеет такой возможности. Так что я думаю, что будет расширено это, и не только там Кириенко, не только прямая такая путинская обслуга, но надеюсь, что более широкие санкции будут. Я на это очень рассчитываю. То есть, как вы думаете, вот этот Рубикон и вот этот процесс ужесточения санкций в отношении России, ухудшения отношений США и России, он уже перейден Байденом? То есть это уже необратимый процесс и для России, и для США? Вне всякого сомнения, это необратимый процесс, во-первых, психологически. То есть, когда человека назвали убийцей, то это уже совсем другой тип отношений. Да, безусловно, будут какие-то встречи. Скорее всего, не обойдется без рукопожатия. Но, тем не менее, это все будет уже на фоне того, что у человека на лбу клеймо убийца. От этого уже отмыться невозможно. Поэтому я думаю, что в конечном итоге это... Безусловно, еще раз говорю, это перевод отношений с Путиным на другой уровень. Это на самом деле перевод самого Путина на другой качественный уровень в мировой табеле о рангах, в мировой геополитической картине мира. Это другая история. Эта холодная война очень сильно отличается от той, которую Черчилль объявил 75 лет назад. Она очень сильно отличается. Так же, как Советский Союз сильно отличался от путинской России. Но, тем не менее, это, безусловно, какая-то версия холодной войны. Правда, без идеологического противостояния, поскольку никакой идеологии у Путина нет и быть не может. Игорь, я вот о чем подумала. А там уголовное дело административное против Байдена еще не открыли из-за неуважения к власти? А чего это вы административное? Там уголовка прямая. Там прямая уголовка. Я думаю, что вообще на самом деле это вполне реальная вещь. Я думаю, что какой-нибудь там басманный или хамовнический суд, он обязательно этим воспользуется, обязательно какую-нибудь пятерочку заочно Байдену навесит. По крайней мере, видимо, все-таки пока команды не было. Я думаю, что это будет обязательно. Кадыров уже потребовал, чтобы Байдена доставили в Чечню на излечение. Так что, подобного рода таких шуток будет достаточно много. А знаете, еще сегодня, вы слышали заявление президента Турции Эрдогана? Мне кажется, Эрдоган даже более жестко отреагировал на слова Байдена, чем сам Путин. Эрдоган сказал, что это непринятное высказывание от Байдена, и по его убеждению, Путин дал на это очень умный ответ. Путин молодец. Смешно. Эрдоган молодец. Конечно, он, так сказать, человек с очень своеобразным чувством юмора. И здесь, мне кажется, оно проявилось в полной мере. Потому что, действительно, у него ситуация в этом смысле не очень простая. Потому что, с одной стороны, Турция член НАТО, с другой стороны, безусловно,
есть очень серьезные противоречия между Турцией и США, есть определенные, так сказать, интересы во взаимодействии с Путиным, поскольку Путин, ну, совершенно откровенно сдал Эрдогану Южный Кавказ, вот, просто откровенно совершенно. Поэтому, ну, в общем, да, Эрдоган пытается строить Османскую империю. Путин пытается воссоздать Российскую империю. У Путина ничего не получается, у Эрдогана получается чуть лучше. Чуть лучше. Поэтому, так сказать, вот здесь Эрдоган каким-то образом балансирует между этими интересами. Ответ, я его не слышал, только что из ваших уст услышал. И, в общем, да, чувство юмора у Эрдогана есть. Да, цитата примерно была такая: это недопустимое и неподобающее действие для президента. Путин дал очень умный ответ. Конец цитаты Эрдогана. Вот это замечательно. Да, то, что, значит, вот эта вот детская считалка, кто как называется, кто как обзывается, тот сам так называется, это замечательно. Там следующая, очень большая в социальных сетях подборка по поводу того, как дальше будет вести себя Путин на дебатах. Не могу ее привести в эфире, потому что там некоторые вещи нецензурные. Спасибо вам большое, Игорь. Чухсагулнас. Игорь Яковенко, российский журналист, был с нами на прямой связи. Но я с вами не прощаюсь, я говорю вам до свидания. Буквально через несколько минут мы вернемся в эту студию и продолжим наш эфир уже на крымско-татарском языке. Не переключайтесь, оставайтесь первым крымско-татарским. Коршкенч.
Селям алейкум, харлық шамлар, сайғылы АТР телеканалының телесерджілері Сейф АТР Қырымның сесі яйында олмалы деген марафонны серетесін студияда сізлер үшін мен Гүлсум Халилова чалышам. Невбеттекке 30 даққа девамында Қырым ве Қырым етрафында өзберген хаберлеріні музакире етежекміз. Ең баштан есе яйынымызға келініс Роман Спиридоновны бағылайық біздің мұхберіміз заман информацион программаларына нелер азырлайлар тариф етежек. Рома, селям алейкум, бұйыр. Алейкум селям. Сегодня мы будем говорить в наших выпусках о таких темах. Говорил на украинском и сорвал овации. В Верховной Раде выступил президент Литовской Республики Гитанас Науседа. Он осудил действия России, направленные на подрыв территориальной целостности Украины, и поддержал создание Крымской платформы, сказал, что Литва к ней присоединится. Науседа также призвал власти Украины не покупать электроэнергию с белорусской АЭС, заявив, что это российский проект. Расскажем подробности этого визита. Жена арестованного в оккупированном Крыму внештатного сотрудника «Радио Свободы» Владислава Есипенко Екатерина обратилась за помощью к Министерству иностранных дел Украины и президенту Украины Владимиру Зеленскому. Она заявила, что задержание ее мужа незаконно, поскольку Владислав в Крыму занимался журналистикой. Владислава Есипенко оккупационные силовики задержали 10 марта, обвинили его в работе на украинскую разведку, а в машине Владислава якобы нашли самодельное взрывное устройство. В представительстве президента Украины Автономной Республики Крым уже решительно осудили арест Есипенко, заявив, что Российская Федерация наследует советскую политику, ограничивая свободу слова, преследуя журналистов и простых пользователей социальных сетей, для того, чтобы единственной информацией, которую мир будет получать о временно оккупированном Крыме, была лишь российская пропаганда. Вспомним об акции крымских татар «Киев-92». Около 1000 человек 19 марта 1992 года собрались возле Верховной Рады Украины. Участники акции передали руководству парламента заявление с требованием о встрече с Меджлисом и принятия руководством Украины политического заявления о восстановлении в Крыму национальной государственности крымско-татарского народа. Расскажем, как начиналась акция и чем она закончилась. Расскажем, как зам оккупационного муфтия Айдер Исмаилов восхвалял Путина и не заметил ни репрессий крымских татар, ни сокращения обучения на родном языке, не заметил никаких проблем. О том, что так называемый закон о реабилитации – это фейковый закон и не привел ни к чему, по большому счету. И занимался лишь только тем, что восхвалял президента страны-оккупанта. Вот о таких новостях мы будем говорить сегодня в наших выпусках в 19:00 и в 21:00. Гульсум. Чоқсағыл Роман, бұл біздің мұхберіміз Роман Спиридонов еді, бізле жанлы бағда. Оның айтып кешкен хаберлері өзерінде лаф етмеге біз башлаймыз. Севен бойле бүгінгі музакире еткеніміз мұйым хаберлер сырасында бұл бойле тарихи адиселеріні лаф еткеніміздір. Чүнке бұл күнлері 1992 сенесі Украинаның пайтақты Киевде беңлерже Қырым татарлары топлашып, ақларының еріне кетірілмесі ве тікленмесіні талап еттілер ве о адиселеріні жанлы шекелде көрген жанлы шаатлардан бірі Снавераға Кадыров бізлешімді жанлы бағда Қырым татар милли әрекет іштіракшысы. Снавераға селям алейкум. Merhabаңыз. Снавераға, мен бүгін бұл 1992 сенесі олып кешкен акцияларының ескі фотографияларына бақып кештім. Сіз онда чоқ бойле фаал шекілде чықышта болынып, еліңізде демек бұл рупорнен мұнашымды сізні көреміз. Чықышта болынып, бұл демек өзіңіздің теклифлеріңізні, талапларыңызны ифаде еткен едіңіз. Сіз насыл қатырлайсыңыз о күнлері ве яғни ақларымыздың еріне тікленілмесі шанслары не үшін olmadı aynen o senesi ve ne için alida yok? Merhabanız burada. Saygılı vatandaşlar. Evet, gelecek sene tamam değerinde jubiley olacak bu aksiyanın olup geçmesinde. Aslında o günleri o aksiyanın teşkil etken teşkilat OKN'de olgan edi. Yani Milli Hareket Teşkilatı. O yukarı şurasında, Merkezi Şurasında karar alıp
bu aksana geçirdi. Ve en esas mesele elbette milli haklarımızın yerine getirilmesi, Ukrayna tarafından tanılıp yerine getirilmesiydi. Ve ondan da gayrı milli temsil etken organımızın yani Milli Meclis'nin fakt olarak tanılması, Ukrayna tarafından tanılması maksadı koyulgan edi. Ve aytayıq ki, evet, son derecede biz maksadımızga erişmedik ve lakin bu meselelerin yarısını yani bu aksiyanın o günde turgan meseleleri 50%'ın çizdik demek olur. Niçin degende yaxşı yaramay gerekli derecede gerekli değil de biz istegen derecede tanılmağanın olsun de Milli Meclis o günleri bu 1992 senesi Ukrayna rehberleri mecburi alında Milli Meclis reisinin Mustafa Cemilov ve birkaç Milli Meclis azalarının görüşmeye mecburi alında bu görüşü ötkerildi. Ve neticede? Aytayıq böyle. Ben aytam da iki mesele turaydı bu aksiyon o günde. Yani milli haklarımızın tanılıp ve yerine getirilmesi ve elbette Milli Meclis'in tanılması. Evet, bu milli haklar hakkında mesele son derecede çözülmedi ve mecburi olsa da Milli Meclis reisinin ve azalarının görüşü olup geçti ve bu fakt olarak tanıldı demek olur. Niçin degende ondan uyana ende milli Ukrayna rehberleri Milli Meclis'nin kaysı bir işbirlik alıp barma tırışa edilir. Elbette bu resmi tanıma hazır değildiler, aşıkma edilir ve lakin ne de olsa Kırım aynı zaman Kırım'da kaysı bir meseleler bakılganına bakmadan onlar Milli Meclis'in pozisiyasını göz önüne almaya mecbur edilir. Sinaverga ya осень ясымына акларымыздын тікленілмесі ve тікленмесі için böyle karşılık bildirgen Ukrayna hükümetinin esas motivasyası neden ibaret idi? Bakın o günleri yani bu Kiev'te olup geçken görüşmenin ular öz pozisiyasını nasıl ispatlayan ediler? Emmiş Milli Meclis'nin talapları bu bütün halkın talaplarının bildire değil de yani var başka gruplarda. Aynı zaman o günleri ular bu devlet tarafından teşkil edilgen rahmetli Yuri Osmanov'un gruppası Yuri Osmanov ve onun taraftarları da getirilip Kiev'e ularla da görüşü olup geçirildi. Milli Meclis taraftarlarının son görüşü olup geçti. Yani ular öyle bu eski oyunlarını albarmakta edilir. Aynı zaman bu oyunun başında Kravchuk edi. Bugün biz bu meseleni tarihçi Gulnara Hanım Bekirovan'ın laf etken edik ve o canlı yayında o vakit Rifat Ağa Çubarov'nın seslendirgen talaplarını bizlerge böyle bir sitata olarak okudu ve men anladım ki aslında böyle bir dejavu. Çünkü aynen o vakitlara aytılganlar 30 sene geçti ve hala da aytılmağa ve talap etilmege devam
эти. Мына Синаверага Дания кадар бу девам этecek дамы 30 yıl lazım olacak ve 30 yıldan sonra da bir kereme endi men sizin yaşınızdan bu meselelerini bu günlerini hatırlayıp bu vaqtda tarif edeceğim ya da bir umut beklentileriniz var mı? Bilesem, yani o talaplarını aydınlatmak değil de biz o taktikamızın halletmek gerekmez. Neden sebep 30 seneden sonra gene de o meseleler turmakta. Milli hareketimizin o günde turmakta ve nasıl edip kaysı bir yollarını işletip bu meselelerin tümünden çıkmalı. Halbuki siz bağışlarsınız. O 30 sene evvelsi şu insanlar aydınlatkan edim ve Kennedy'ların rehberliğinde Ali Bukunda o mesele çezi böyle aldı. Yani mında aytam da mında tahlil etmek gerekmez nasıl bizler bizim alıp bargan kureş yollarımızın belki bazı bir taktikini değiştirmek gerek. Ne değiştirebilirdiniz imkanınız olsa? Şimdi imkanınız olsa sizin elinizge alet bersek ne değiştirirdiniz birinci? Doğrusunu aytkanda biz onu teklif etken edik 2013 senesi kurultay saylavlarına. Halbuki halk çoklukla bizge kol tutmadı. Aslında bizler çoktan yani bizler deyende bu azatlık grupası birkaç senelerinde bu 2000 senelerin başında teklif etken edi ekseriyetle de değil tamamıyla taktikamızın değiştirmeye. Neden ibaret bizim tekliflerimiz neden ibaret eder? Birinciden kurultayını milli parlament statusuna kabul etmek ve o statusta işini alıp barmağa. Bugünden bugün kurultay bu milli vekil yani milli delegatlarının toplumu böyle bir şekilde kabul ediliyor. Ve ama parlament değil. Parlament şeklinde değil. Bu neden değiştirildi? Yok siz bağışlarsınız. O zaman bizler evet açık Ukrayna'nın da çerteredik keskince niçin degende o alda endi Ukrayna tamamıyla öz kabahatini tanımak gerekedi ya da milli meselelerimizin çözmek peşinde olmalıydı. Çok sağ olun Sinaver ağa, bizle bağlanıp kıymetli fikirlerinizi ifade ettiğiniz için. Kırım Tatar Milli Hareket iştirakçısı Sinaver Kadyrov bizle canlı bağda edi. Şimdi ise yayınımızga Kırım Tatar Milli Meclis reisimizin birinci muavini Nariman ağa Celal'ını bağlayıq. İşgal etilgen Kırım'dan bizle canlı bağda. Nariman ağa, selamu aleykum. Akşamlar Gülsüm Hanım. Nariman ağa, men saydım 1992 sensiz, siz 12 yaşında ediniz, doğru mu? Yani faal, yani bu tedbirlerde iştirak etmeseniz de men eminim bu mesele boyunca sizin de şahsi fikirleriniz bardır. Ne düşünüyorsunuz? Elbette, endi o'sgan son universitetinden son ve Kırım'a bayağı yıldan son qaytib kelgenden Avdet gazetasında çalıştım ve elbette milli hareketimizin böyle bir muhim vakıyaların, muhim hareketlerin öğrenmeye tırışaydım. Şimdi de bu bilgilerin almağa tırışam. Yaxşı da çok bu vakıyaların iştirakçıları Sinaver ağa gibi Zahir Smedlayev ve Kurtsit Abdullayev başkaları dost olup bana bayağı öyle bir meraklı incelikler, belli olmayan faktlar işte vermeye tırışarlar. Elbette o vakitlara siz onu yaxşı bilesiz de Kırım Tatarlarına Kırım'da
bu Ukrainanın yolbaşçıları çok beklenmeyediler. Biz çünkü kimseden soramayıp öyle bir karar aldık ve bütünlüğü halkımızga ilan edildi. Bu seneleri işte 80. yılları sonunda ve 90. yılların başında öyle halkımızın ekseriyeti öyle aytayıp Kırım'a avdet yolun başladı ve bundan çok ağır vakıyalar bağlıydı ve içinde elbette bu siyasi öyle bir şeyler. 91. senesi hatırlarsınız ikinci gayrıdan tiklengen kurultay geçirildi. Onun toplaşularda birinci sefer Milli Meclis saylandı ve elbette öyle sistema olarak siyaset başlanıldı. Tamam 91. senesi bizim Rusça aytan deklarasiya o nasyonalном суверенитете крымских татар muhim bir vesika, bir karar kabul edildi ve elbette bizim ağalarımız başladılar buna bu algan kararlarını yerine getirmek için öz talaplarını, öz öyle bir hareketlerini ve elbette en birincisi buna Ukrayna çünkü biz o vakitleri şimdi de Ukrayna devletinde yaşayımız. Ukrayna memuriyeti, Ukrayna hakimiyeti o günde işte birinciden özünü tanımağa, ikinciden bizim halkımızın haklarını korçalamağa. Görüyorsunuz Gülsüm Hanım, endi men de ostum, siz de ostunuz ama yazıklar olsun bu talapları daha aktual. Daha bana tek birkaç yıl evvel tek bir tane Ukrayna Yukarı Şurası'nın kararının meclis ve kurultay tanıldı Ukrayna devleti tarafından ama daha bir kanun kabul edilmedi. Gene de talep edemiz. Bizim milletvekilleri üç tanesi Mustafa Ağa, Rustem Bey, Ahtem Bey, tırışalar meclis azaları işte onların etrafında toplangan milli hareketçileri yazıklar olsun kaç yıl endi geçti ama bana bu talaplar, bu maksatlar da bizge pek aktual. Neyse men birleşsem bana bu 92. senesi olgan vakayalarını kimse unutmadı. Ne için? Çünkü yaşlarda bana bu derslerini, bana bu adetlerini öyle bir kabul ettiler etmek mümkün. Çünkü 14. senesi 26. fevralde meclis çağırırken herkes çıktı meydanına, Akmescit parlamento günde meydanına ve o talaplarını gene korkmadan öyle bir bütün dünyaya bildirdiler. Men bilesem gerek olsa halkımızda çıkar. Nariman ağa, men talil etmenizni isteyim. Mına 30 yıl endi aman 30 yıl geçti 1992 senesinden bu kunge yüz bergen hadiselerden ve sizin de aytıp geçkeniz gibi hakikaten talaplarının çoğusu yerine getirilmedi ve aktual olarak kalmağa devam etti. Nasıl düşünüyorsunuz? Bu 30 yıl içerisinde bizim faaliyetimizin yetersizliği neden ibaret edi? Belki de bir şekilde taktikanı değiştirmek vakti geldi ya da bu kararlarının alınması sadece Ukrayna hükümetine bağlı. Biz her şeyini doğru yapamız. Buna sadece Ukrayna hükümetinin karar alması gerek. Bilesiz, men bilesem bazı değişmeler elbette yapmak gerek. Birinciden bu psikolojik tarafından. Men bilesem hareketlerimiz gene de Ukrayna içinde olmak gerek ama biz özümüzü azıcık böyle bir katlici tutmak gerekmiz. Çünkü bana bu 30 yıl içinde bayağı halkara seviyede alıngan vesikalar, kararlar var. Mesela bu Tamır halkının porçalagan işte haklarını porçalagan deklarasiyası var. Başka bir öyle bir vesikalar, başka kararlar. Endi Kırım Tatar meselesi ayrıca OON olsun, OBSE olsun onların meydanında ayrıca bakılar. Bugün biz öyle bir şansımızı şans öyle bir bizde peyda oldu ve elbette Ukrayna devletinden
dostluğunu joymayıp ama Ukrayna'nın hakimiyeti bu siyasi güçlerini o günde özünü öyle bir prinsipiyel olarak men bilesem bir göstermek gerektir. Başka yolunu bilesiz Milli Hareketinde men adlarını çıkarmayayım, onların hepsi bile. Bazıları deyediler, aytaydiler, mana ne için meclis her vakit öyle bir muhalefet şekilinde özünü alıp baraydı. Yanukovich'nin mümkün edi işte bir anlaşma yapmağa digirlerin işte ve ilahri. Mana bakınız, şimdi Kırım işgal tübünde. Ve bazı meclis azaları, kurultay vekilleri, muftiyat azaları, şimdi bu işgal hakimiyetinin işbirlik yapmağa tırışalar. Ne kazanganlar ola? Kolunda ne var? Bizim tamır halkı olarak tanıdılar mı? Kanunlarını kabul ettiler mi? Nasıl kararlar var? Kenedi, siz onu yaxşı bilesiz. Mına bakınız, biz Kırım Anayasasına Kırım Tatar Tili devlet dili olarak kirsettik. Ya faydası neydi? Faydası yoktur çünkü ne kadar ağır edi milli sınıfını açmağa evvel, o kadar ağır onu bugün de açmağa. Ne kadar ağır edi mına bir memuriyetke kirip ana tilinden bu memuriyetin azasından laf etmeye, şimdi de hiçbir öyle bir imkanı yoktur. Çünkü kimse sizden laf etmez. Çünkü devlet tarafından öyle bir karar alınmadı. Eğer men ana tilinde, devlet tilinde laf etsem, bilmem poçta olsun, bir yerli hakimiyet olsun, bana cevap da bundan. Bana yakında özünüz onu yaxşı bilesiz. Rostov mahkemesinde bizim arkadaşlarımız ana tilinde istediler çıkış yapmaya ve dediler tercümesi yapınız. Çünkü bu bizim hakkımız. Ne ayttılar? Yok, tek Rus tilinde. Hatta mahkemeden çıkardılar son. Elbette, mana bu kararının emniyeti sıfır. Tek işte binalar üstünde yazılgan anda evet milli sınıflar var, açıla, ama bu devlet tarafından yapılgan iş değil. Bu ana babaların, bu hocaların, bu işte cemaatin hareketlerin neticesidir. Öyle etmek mümkün. Bu haberinde öyle çok meseleler var. Böyle bir haberini izatlamanızını ve sizin fikirinizni de öğrenmege isterim. Demek, işgal etilgen Kırım'da milli kimlik ve insanların dini bakışları sebebinden baskılar ötkerilmey. Ukrayna ve halkara cemaatçılığının beyanatları ise yalan. Yani böyle bunu işgalcilerge boysungan Kırım muftisinin muavini Ayder İsmailov Rusya prezidentinin Kırım'ın ictimai-iqtisadi meselelerine bağışlangan muşaverede ayttı. Ne dersiniz Narimanara? Ne derim? Din adamga yalan aytmağa günahtır. Hepsi Müslümanlara günah. Ama dinimizni öyle bir kenleştirgen, öğretken, hocalık yapan adamga aslında da ziyade men bellesem günahtır. Çünkü gerçek bu yalan. Bakınız, men baktım bu çıkışına ve meni en öyle bir rahatsızlangan ve men beğenmegen bir fragment o yalan aytkan şeyler değil. Ama Ayder ne diyor? Bu dıştan aytalar Kırım'da vaziyet yaramaydı. Men astayım aytmağa, Kırım'da yüzlerden adamlar yazarlar, çıkışlar yaparlar, internette çıkışlar, ATR'de mi başka yerlerde aytalar nasıl şimdiki hakikaten vaziyet var Kırım'da. Tek Kırım Tatarlar değil, Ruslar mı, Azerbaycanlar mı, Ukraynalılar mı? Эхо Moskva mana internette var, onların efiri. Onlar mana bu 7 yıllık işte mevzusunda ötkereler bir programmana Kırım'dan, Yalta'dan, başka şehirlerden Rus, Ukrayna adamları aytalar yazıklar olsun. Yazıklar olsun ama yaşayış ağır, problemalar çok ve ilahri. Natalya Poklonskaya mana birkaç dakika evvel baktım. O endi değil ama Kırım hakkında elbette aytmay ama Donbass hakkında ayta yazıklar olsun. Adamlar anda fukare, onlar garip çıkılar. Ne oldu da, ne için öyle vaziyette onlar oldular ve ilahri.
Ama Ayder İsmailov ne içindir bunu görmüyor. Ne içindir o kenede başlay aytmağa her şey yaxşı ve ilahı. Men bilesem bilesiz, eğer sen bu vaziyetke düşüp, o hakkında bir düşünsen, korksan öyle de olabilir. Ama senden Rusya prezidentinin laf etmeye imkanı çıksa, ne seni toktata gerçeğini aytmağa, tıl mevzusunda, din mevzusunda ve ilahı. Ne için, ne seni öyle bir mecbur ete, yalanlar söylemeye. Men bunu anlap bulamayım. Aslında anlap bulamam. Ve elbette bu adamlar, o gibi adamlar mutlak cemaat o günde. Ve Allah o günde cevap verecekler. Çok sağ olunuz Nariman ağa. Bizle bağlanıp suallerimizge cevap bergeniz için büyük teşekkürler. Kırım Tatar Milli Meclis Reisimizin birinci muavini Nariman Celal Kırım'dan bizle canlı bağda edi. Milli Meclis azası ve reisimizin muavini İlmiye Umerov yayınımızga koşula. İlmiye ağa, selamun aleyküm. Aleyküm selam. İlmiye ağamız şimdi Nariman ağa Celal'nin muzakere etkenimiz subetini siz de dinlediniz. Bu sonki Ayder İsmailov'nin Putin'nin muşaverede aytıp geçkenlerini ne dersiniz? Ne aytmak mümkün? Öz milletini satkan insan. Putin'ge sen aytarsın. Реабилитация için sağ ol ayttı Putin'ge. Nasıl reabilitasyon oldu? 15 tane mektebimiz var edi, kapattılar. Ekologiyanı bozdular. 30-35 bin adam çıkıp gitmeye mecbur oldu. Daha neler gerek? 100 adam hapishanelerde buluna. 200 tane balaçıklar babasız kaldı vaktince. Daha ne aytayım? Nariman ağa böyle bir retorik sual koydu. Yani ne keder etti Ayder İsmailov'ge bu çıkışta bulunup hakiki vaziyetini aytmağa ve yalan söylememege. Sizin bu sualge cevabınız var mı? Onda varyant yok edi. Bu razı olmasa başkasına teklif ederdiler. Sen sual vereceksin de. O özünden özü olgan şey Putin'de olmay. Hepsi hazırlanıp suallerini öğrenip cevaplarını yazıp koyup siz özünüz bakkan olsanız görgendirsiniz. Putin de kağıtқа bakıp cevap verdi. Neler yapkanını перечислять etkende. İlmiye ağa, bu meselenin de sizinle laf etmege isteyim. Bugün biz yayınlarımız devamında 1992 senesi Ukrayna parlamentosu binası yanında ötkerilgen Kırım Tatarlarının aksiyası hakkında laf etemiz ve siz de anda iştirak ettiniz. Men bugün bu aksiya ile bağlı malumatlarını öğrengeni vakit sizi anda gördüm. Böyle yaş, genç şekilde işte Mustafa ağanın yanında duraydınız, çıkışta bulunaydınız. O günlerini... Aman 30 yıl olayata. Aman 30 yıl. Kaç yaşındaydınız? 30'a yakın yaştaydınız galiba ya? 33. 33 yaşındaydınız. Nasıl 33 ya 34. Nasıl hatırlaysınız o günlerini? Yani böyle bir şans var edi mi o vakit devletçiliğimizni kazanmağa, kurmağa ve o vakit Ukrayna hükümetinin bizge bermegeninin, yani bu haklarımızın tiklemegeninin esas sebepçileri nedir? Bugün de mi aynen bu sebepler var ya da değişti? Aynı sebepler ya da oşağan sebepler var edi. Talaplarımız da değişmedi desek olacak. Aslında 91 senesi yanvar ayında referandum, psevdo referandum yapıp Kırımskaya ASSR aklınızda olsa, senin aklında yoktur elbet. Belki okugandırsın bir yerlerde. Kırımskaya ASSR tiklediler. Son Sovet Birliği dağılgan son oldu Автономная Республика Крым. Ama anayasası boyunca ve gerçekten
Rus автономиясы oldu. Biz ondan razı olmayıp bizde daha vakti iştirak etеді OKND teşkilatı. Meclis kurulgan edi yakında. Onun için OKND'nin güçlerinden kabul ettik ve karar aldık büyük bir aksiya Kiev'te yapmağa. Birinci tarihleri, dataları sentyabr 91 senesinin sentyabr ayında. Alo. Uzuldu galiba bağımız. Yok, geliniz daha bir kere bağlanmağa tırışarımız. İlmi Ağanin vaxtımızı çözsaq bile. Daha bir kere bağlanmağa tırışacaqmız. Kırım Tatar Milli Meclis reisimizden muavini, Milli Meclis azası İlmi Ağa Umerov'nin qaytı bizge. İlmi Ağa, buyurunuz, devam edebiliriz. Eşitesiz. Buyurunuz. Hem koruyorsunuz. Koruyam. Yaxşı. Ben de көрсетмеу için sorayım. Devam edeyim. Buyurunuz, dinleyin. Sentyabr ayında 91 senesi birkaç adam Rıza Ağa Abdullayev, Rifat Çubarov ve Mustafa Ağa galiba kelgen edi hazırlanmak için. Ama son prezident saylavları var edi. Biz kaldırdık Barge. Barde Mart'ta 18 Mart günü birinci gün 400 Kırım Tatarı toplandı. Yukarı Şura'nı, Ukrayna Yukarı Şurası'nı binasının aldığında çadırlar açmağa istedik. Ama ayttılar, обращайтесь в городской совет. Обращаться ettik. Ikinci günü verdiler отказ. Ruhsat vermediler. Bize bir açtık palatkalarımızı ama pek çok militsiya var edi o vakitte Yukarı Şura'nın aldığında. Biz 300-400 adam olsak onlar bilmeyeyim binlerle hesaplanaydılar. Pek çok ediler. Vermediler palatka kurmağa ve başlandı münasebetler. Konuştuk. Başta Yukarı Şurası'nı, reisini, muavini Durdinets'nin, Vasiliy Durdinets. O bizge anlatmağa tırıştı. Şimdi imkan yok sizin meselenizin çözmege. Kaytın, yerleşin, çoklaşın. Son bir vakitte bakarmız. Ve bu Durdinets bizge aytkan lafların son kaytarıp ayttılar. Hem Kravchuk, hem Plüş, hem Fokin. Birkaç tane konuşular oldu. Son ruhsat verdiler palatkalarını koymağa 200 metre. Yukarı Şura'nın binasından 200 metre park içinde. Koyduk anda birkaç gün durduk. Pek çok merasimlerde iştirak ettik. Alo. Alo. Eştes? Uzule ne yazık ki bağımız İlmi Ağa Umerov'nin endi ne yazık ki bağlanmağa imkanımız yok dep ayta bizim muarirlerimiz. Çok sağ olunuz İlmi Ağa. Biz de bu meseleni gelecek haftada pazar ertesi günü müzakere edecekmiz ve men umut etem o günü İlmi Ağa'nı da studiyamızga davet etip tafsiyatlıca bu meseleni laf etermiz. Sağ arkadaşlar, öyleyse men bu bölükni yekunlemek mecburiyetindeyim. Birkaç saniyeden sonra ATR telekanalının yayınını Zaman informasyon programması devam etti. Sonra biz bu studiyaga qaytacakmız ve sonki haberlerini müzakere etmege musafirlerimizden devam edecekmiz. ATR olmaz. Görüşkence.
Росія зруйнувала європейський лад, а Литва завжди допомагатиме Україні. Президент Литовської республіки Гітанас Науседа звернувся до Верховної Ради українською мовою. Нагадав про часи українсько-литовської державності та перемоги над спільним ворогом. Тоді, каже, ми разом боронили європейські цінності свободи. Президент Науседа наголосив, що Литва, як і раніше, залишатиметься союзником України, не визнає російську окупацію та долучиться до Кримської платформи. Наші народи разом захищали дорогі для європейської цивілізації вартості, пошану до верховенства права, свободу людини і демократії. Литовсько-українську спільність проявлено в спільних героях. І хоча минуло 7 років від військової агресії, яка зруйнувала міжнародний лад і злагоду в Європі, ми, литовці, далі твердо кажемо: Крим – це Україна. Інтерв'ю-допит із російським пропагандистом. Журналіст маріонеткового видання «Крим-24» Олег Крючков під камеру розпитував затриманого ФСБ українського фрілансера «Крим-Реалії» Владислава Єсипенка, якому закидають виготовлення боєприпасів. Ще одне звинувачення – буцімто зйомки масових заходів для українських спецслужб. В стилі окупаційних слідчих пропагандист цікавився, які ж це матеріали знімав Єсипенко в Криму, кому та як їх передавав. Какие материалы вам просили снимать, что вы делали там? О жизни в Крыму, людей, выборы, какое состояние водохранилищ. А что еще вы снимали? Блиц-опросы. Вы снимали положительные материалы, отрицательные? Все. А публиковались какие материалы? Разные. Редакція сама определяла. Бліц-опитування на кримських вулицях та зйомки водосховищ, на думку окупантів, так цікавлять українські спецслужби, що Єсипенку дали доступ до схрону з вибухівкою біля Армянська. Пропагандисти навіть вигадали куратора цієї операції. Але такі зйомки – рутинна робота будь-якого кореспондента, каже журналіст Микола Семена. Його, як кореспондента Радіо Свобода, також затримувала окупаційна влада. Впевнений, зараз кожний незалежний кримський журналіст перебуває під пресингом окупантів, а звинувачення проти Єсипенка абсурдні. Ну, зрозуміло, журналісти фотографують мітинги, це масове місце масового перебування людей, десь в бібліотеці, десь іще, де люди збираються, завжди фотографують люди. Тобто ці всі звинувачення – це абсурд. І в цьому немає жодного складу злочину. Більше того, цим займаються і українські, і російські журналісти. Тобто це ж саме звинувачення можна було висунути будь-якому російському журналісту, який працює в Криму. Правозахисники переконані, що справу Єсипенка використовують як доказ присутності в Криму українських шпигунів і диверсантів. До бранця не допускають незалежних захисників і тиснуть, щоб він погодився на ФСБшного адвоката. Його, по суті, ховають від того, щоб він отримав правовий захист. Це також свідчить про те, що це політична справа. Важливим моментом, якщо говорити про адвокатів, є те, що його адвокатом зараз за призначенням, тобто, по суті, це адвокат від ФСБ, виступила знов сини Глазова. Нагадаю, що ми, як правозахисники, вже не перший раз фіксуємо її, тому що вона була в багатьох інших політично мотивованих справах. У тому, що ФСБівці тиснуть на Владислава Єсипенка, переконана і його дружина Катерина. Вона зараз у Києві. На кадрах пропагандистів помітила, що її чоловік не в своєму одязі та явно побитий. До сімферопольського ізолятора не пропускають навіть листи та малюнки від їх дитини. А з телефонної розмови Катерина зрозуміла, що його змусили відмовитися від послуг незалежних адвокатів Еміля Корбєдінова та Олексія Ладіна. Я попыталась возмущаться, как и почему ты же нам этим связываешь руки. Он дал однозначный и твердый ответ, что другого адвоката быть не может и не будет.
он не может это сделать. Честно говоря, весь этот разговор был шифром для меня, потому что для себя я расценила как предупреждение, что не едь сюда. Потому что наш папа – это настоящий пример мужской чести, он никогда бы не подставил свою семью. Катерина Єсипенко звернулася до президента України та уповноваженого з прав людини по допомогу у звільненні чоловіка. Раніше незаконне затримання українця засудили Сполучені Штати та правозахисники, а прокуратура Автономної Республіки Крим почала кримінальне провадження. Владислав Стужук, Заман, АТР. Доля Кримського півострова могла бути іншою, якби 29 років тому українська влада виконала вимоги кримських татар. 19 березня 1992 року кримські татари зібралися на площі перед парламентом України. Учасники акції передали Верховній Раді заяву з вимогами про зустріч з Меджлісом і ухвалення керівництвом України політичної заяви про відновлення в Криму національної державності кримського татарського народу. Але мітинг, який відбувся після цієї зустрічі, почали розганяти беркутівці, які застосували сльозогінний газ і кийки. Вже на наступний день відбувся багатотисячний мітинг. 27 березня президія Верховної Ради розглянула вимоги кримсько-татарського народу, але не ухвалила вагомих рішень. У ці ж дні учасники акції «Київ-92», зазначивши, що від депутатів немає сенсу чекати серйозних політичних рішень, закінчили мирну акцію. На останньому мітингу в рамках акції «Київ-92» кримські татари ухвалили резолюцію, яка стала підсумковим результатом ще однієї спроби домовитися з владою. А в якості символу взаєморозуміння двох народів кримські татари та українці посадили каштани на місці побоїща. В бою під Горлівкою загинув 55-річний уродженець Хмельниччини Віктор Пасіка. Там окупанти били з артилерії, гранатометів та кулеметів великого калібру. Молодший сержант 10-ї гірсько-штурмової бригади отримав смертельне кульове поранення в голову. Зі 120-х мінометів та гранатометів різних систем гатили біля Водяного, що на Приазов'ї. А в штабі операції Об'єднаних сил наголошують, що окупанти прицільно обстрілюють українські позиції, викликаючи вогонь у відповідь і потім звинувачують в порушенні тиші. Водночас ворог активізував пропаганду, лякаючи місцевих жителів повномасштабною війною, яку буцімто має спровокувати Україна, кажуть у розвідці. Населенню на тимчасово окупованій території в Донецькій та Луганській областях нав'язується відчуття загрози ескалації бойових дій Україною. Російські окупаційні адміністрації використовують штучно створену суспільну напругу для забезпечення призову чоловіків віком 18-27 років на строкову військову службу. У такий спосіб противник намагається зменшити неукомплектованість своїх підрозділів особовим складом, причиною якої є небажання місцевого населення поповнювати лави оперативного угрупування російських окупаційних військ.
Ассаляму алейкум, харлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР вы смотрите марафон «Сейф АТР. Голос Крыма» має бути в эфире. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 40 минут в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные события сегодняшнего дня. Вы также можете подключаться к нам на экраны ваших телевизоров. Режиссеры периодически выводят номер телефона +38 073 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Присоединяйтесь по скайпу. atr.tv – это наш адрес. Подписывайтесь на сайт телеканала АТР, atr.ua маленькими буквами. Сегодня ваша подписка поможет нам продолжать нашу работу на нашем информационном фронте. А мы наш эфир начинаем со следующего информационного сообщения. Президент Литвы Гитанас Науседа в пятницу выступил с обращением к депутатам Верховной Рады Украины на украинском языке, вспомнив общих героев и осудив агрессию России. Наші народи разом захищали дорогі для європейської цивілізації вартості, пошану до верховенства права, свободу людини і демократії. Литовсько-українську спільність проявлено в спільних героях. І хоча минуло 7 років від військової агресії, яка зруйнувала міжнародний лад і злагоду в Європі, ми, литовці, далі твердо кажемо: Крим – це Україна. Также президент Литвы призвал Украину не покупать электроэнергию белорусской АЭС. По его словам, Россия пытается использовать проект электростанций для расширения своего влияния. Дозвольте мені додати кілька слів про спільні турботи, які нам накинула небезпечна білоруська АЕС. Будівельник електростанцій Росія не лише піддала ризику здоров'я жителів регіону, але й намагається використати проект електростанцій для розширення свого впливу. Зростаюча крихкість Білорусі означає пряму загрозу для інтересів не лише Литви, а й України. Тому сьогодні хочу прилюдно попросити владу України та її народ підтримати позицію країн Балтії щодо білоруської АЕС та не купувати електроенергії, виробленої в Островці. Політичний аналітик Володимир Коваль зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, вітаю вас. Ассаляму алейкум. Добрый вечер. Пане Володимире, насколько важно для нас сохранение Литвы как одного из адвокатов Украины на международной арене и как нашего партнера? Ну, по-перше, я хочу особисто подякувати пану президенту Литовської Республіки за звернення до народних депутатів, до звернення до народу України на українській мові. Це дійсно такий крок пошани, який ми цінуємо. Ну, а далі давайте перейдемо на російську, тому що глядачам вашого каналу вона буде більш зрозуміла. Ви знаєте, Литва Якщо вам дійсно зручно українською, ви можете українською, ми дуже гарно розуміємо державну мову. Спасибо. Вы знаете, на самом деле Литва, вы абсолютно правильно сказали, является адвокатом, причем Украины, причем адвокатом с большой буквы А. Дело в том, что, как показало время, за все годы агрессии России против Украины, это действительно один из самых не просто стабильных, а и верных и последовательных союзников нашей страны. Я хотел бы обратить ваше внимание, что за вот общими словами, которые следовали во время оценок этого визита, как-то замылился один факт, что Украина подписала с Литовской Республикой совместную декларацию относительно европейской перспективы Украины. Это первый подобного рода документ, который Украина подписала с государством-членом ЕС. Согласно этому документу, Украина не только имеет право подать заявку на вступление в Европейский Союз, но и как бы свидетельствует о том, что Литва берет на себя определенные обязательства продвигать наши интересы и поддерживать стремление Украины в Европейский Союз. На самом деле позиция Литвы, она бесценна. Она бесценна, потому что Литва
одной из первых поддержала нас в самые трудные дни 2014 года, когда началась, собственно, непосредственно уже началась аннексия Крыма. Поддержала в первые же дни, когда началось прямое вооруженное вторжение Российской Федерации на территорию Украины в Донбассе. Поэтому, ну что ж говорить, время все расставляет на свои места. И, как оказалось, не русские с украинцем братья навек, да, а вот украинец с литовцем братья навек. Я, конечно, очень благодарен президенту Литвы за то, что он вспомнил битву под Оршей. Кстати, по выражению лиц некоторых народных депутатов, я так понял, что они впервые услышали про это. Но, с другой стороны, судить за это нельзя. Все мы учились по или большинство из нас учились по советским учебникам истории, где, вот смею вас заверить, я специально перепроверил, никакой информации про это сражение не было. Поэтому, если коротко, вот, скажем так, подводить резюме ответа на ваш вопрос, насколько нам ценна позиция Литвы, она бесценна, еще раз. И действительно, и военная, и финансовая, и прежде всего политическая помощь Литовской Республике, ну, да, на самом деле выводит Литву в не просто стратегические партнеры Украины, а действительно ставит Литву в один ранг с самыми преданными нашими друзьями. Скажите, а какие могут быть еще договоренности даже в экономическом плане для укрепления взаимодействия Литвы и Украины в противостоянии российской агрессии? Вы понимаете, вопросы экономических договоренностей – это вопросы все-таки бизнеса. Литва не настолько богатое государство, чтобы помогать нам в одностороннем порядке. Тут, в общем-то, экономика Украины потенциально даже на несколько порядков впереди. Литва все-таки маленькое государство. Тут важно другое, насколько Литва может отстаивать интересы и свои, и нашей страны перед ЕС, перед Соединенными Штатами, перед странами Большой Семерки. Вот, кстати, заявление господина президента Литовской Республики относительно белорусской электроэнергии, оно действительно тоже знаковое. Мы знаем про, я так скажу очень мягко, некие неурядицы на нашем энергетическом рынке. Мы сейчас не будем останавливаться на этом подробнее, потому что это тема для отдельного разговора. Но, тем не менее, видите, этот факт на слуху, в том числе и в европейских странах. Да? А мы можем отказаться от этой идеи? Есть ли у нас альтернатива помимо белорусской АЭС? Ну, еще раз, вопрос энергорынка в нашей стране – это такая штука запутанная-коррупционная. И на самом деле, вот сколько я общался непосредственно с конкретными аналитиками энергорынка, то тут мнения расходятся приблизительно 80/20, что мы можем отказаться в непиковые часы нагрузки на наши электросети полностью от белорусской энергетики, электроэнергии. Но, понимаете, это все вопрос, опять же, экономики. Почему? Потому что себестоимость белорусской энергии, которую мы покупаем, она как-то вдруг оказалась дешевле, чем та электроэнергия, та энергия, которую вырабатывает Украина. Но на самом деле, еще раз говорю, это вопрос касательно ценообразования на энергорынке, касательно разных логистических схем, и он является предметом отдельного разговора. На самом деле это вопрос реально на сегодняшний день больше политический, потому что, покупая электроэнергию у Беларуси, мы тем самым не только поддерживаем Российскую Федерацию, но и поддерживаем преступный режим диктатора Лукашенко, который, в общем-то, является после всех последних событий, недавних протестов в Беларуси, не просто рукопожатным в Европе, он является преступником, который, в общем-то, подтасовал результаты выборов и захватил единолично власть, хотя у него была, но он как бы ее не отдал на законных основаниях. Поэтому вопрос больше политики. Ну и про энергорынок мы можем поговорить как-нибудь
другой раз. Обязательно. Давайте вот еще что обсудим, учитывая, что президент Литвы в очередной раз высказал свою приверженность и заинтересованность в крымской платформе, а вчера вы наверняка также слышали заявление стран G7, министров иностранных дел стран G7, которые также поддержали эту инициативу и выразили решительную поддержку территориальной целостности Украины. Я предлагаю напомнить нашим зрителям, о чем шла речь в их заявлении. Давайте послушаем цитату. Сьогодні, через 7 років після незаконної анексії Росією Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, ми підтверджуємо нашу непохитну підтримку і прихильність незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України в її міжнародно визнаних кордонах. Ми беззастережно засуджуємо тимчасову окупацію Росією Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Спроби Росії узаконити її не визнаються і не будуть визнані. Ми засуджуємо порушення Росією прав людини на півострові, особливо кримських татар. Ми закликаємо Росію дотримуватися своїх міжнародних зобов'язань, надати доступ міжнародним спостерігачам і негайно звільнити всіх несправедливо затриманих. Участие каких стран укрепит крымскую платформу и сделает ее эффективной? Ну, несколько замечаний. Во-первых, вектор, который развернулся в мировой политике после, скажем так, прихода президента Соединенных Штатов Байдена к власти, но он полностью, так скажем, проукраинский, и расценивать это можно однозначно позитивно. Конечно, крымская платформа, чем она будет шире по составу, тем это будет большая дипломатическая поддержка нашей страны. Мы прекрасно с вами понимаем, мы реалисты, что вернуть Крым при действующем президенте Российской Федерации невозможно. Невозможно, очевидно, это будет сделать мирным путем, по крайней мере, ну и в ближайшие годы после того, как он отойдет от власти. Но тем не менее, постоянное политическое, дипломатическое давление, не сведение темы вопроса Крыма к нулю, а постоянное поддержание резонанса в мировом сообществе к этой теме, конечно же, повышает шансы на то, что справедливость будет восстановлена, и Крым рано или поздно вернется в состав Украины. Обращаю ваше внимание, что вот в этом знаковом заявлении Большой Семерки было подчеркнуто отдельным предложением права крымско-татарского народа. А также то, что в Евросоюзе и страны Большой Семерки знают о том, что, в общем-то, Российская Федерация всяческими незаконными путями пытается, ну, не то что активистов, а вообще хоть людей, которые хоть даже рядом стояли, как так или иначе, простым языком закрыть, кинуть за решетку и так дальше. Ну, вот последняя ситуация с фрилансером «Радио Свободы» Владиславом Есипенко лишнее тому свидетельство. Поэтому то, что это заявление прозвучало, ну, это однозначно позитивный сигнал. И крымская платформа, которая, вот, кстати-то, многими экспертами оценивается как, ну, что ли, такая, знаете ли, политическая надстроечка, которая не имеет реальных рычагов воздействия. Но вот я им хочу возразить, да дайте срок. Рано или поздно крымская платформа, вот это давление на дипломатическом и политическом уровне, оно даст свои результаты. Еще раз, ну просто нужно запастись терпением. Украина не та страна, которая может военным путем вернуть свои территории. Поэтому других шансов у нас нет. А может, в рамках крымской платформы, будет возможность разработать новый некий механизм давления на Россию санкционный? Вы понимаете, на самом деле санкционные механизмы на Российскую Федерацию, они будут расширяться. Почему? Потому что, скажем так, советской терминологией орлы Пентагона почувствовали слабину. Раз орлы Пентагона почувствовали слабину, они уже не дадут спуску действующему режиму господина Путина. Последнее вот заявление
господина Трампа о том, что он фактически согласился с журналистом о том, что Путин является убийцей. Байдена. Да. Да, извините, конечно, я оговорился, такая оговорочка по Фрейду. Да, Байден о том, что он считает Путина убийцей, делает президента Российской Федерации полностью нерукопожатным не только в Соединенных Штатах, но и фактически в Евросоюзе. Ведь дело в том, что ни для кого не секрет, я не первый, кто про это говорит, что для Путина очень важно признание его в мире, признание его в ЕС, Соединенных Штатах, в Японии, как мирового лидера, с которым можно говорить на равных. После этого заявления, очевидно, не нужно быть большого рода прогнозистом, чтобы заявить следующее, что постепенно ситуация и с отношениями с Францией, с Италией, возможно, чуть впоследствии с Германией приведет к тому, что действительно Путин не будет общаться ни с кем, кроме представителей тех стран, которые будут приезжать к нему на шабаш 9 мая, когда он будет отмечать очередную годовщину так называемой победы Советского Союза в Великой Отечественной войне. То есть это страны явно не демократические третьего мира. А в Европе, и тем более в Соединенных Штатах и Канаде, никто с этим человеком больше говорить не будет. Мы к Соединенным Штатам еще перейдем и подробнее обсудим всю эту перепалку между Байденом и Трампом. Я бы хотела обсудить с вами еще одну оккупированную территорию – Донбасс, учитывая, что недавно глава офиса президента Андрей Ермак сделал такое заявление. Он рассказал об итогах встречи политических советников лидеров стран Нормандской четверки. И Ермак во время встречи предложил принять совместное заявление о возвращении к режиму прекращения огня на Донбассе. Об этом сообщает офис президента України. Вот цитат. Україна, як ніхто, зацікавлена у поверненні до режиму тиші, оскільки через його порушення гинуть саме українські військові та цивільні громадяни на українській землі. Режим прекращения огня, то есть вообще как он был или его не было? Вот о чем сейчас говорит Ермак? Вот, буквально сорвали с языка. Более чем странная цитата. Почему? Потому что буквально все спикеры и офиса президента, и действующей власти как мантру твердят нам о том, что режим прекращения огня продолжается. И, собственно, все то, что происходит, и вот то, что буквально вчера погиб очередной украинский воин, это, так называется, провокации боевиков, не более того. Как будто бы есть большая разница, погибает один наш герой, либо их погибает несколько. Вы понимаете, на самом деле режима прекращения огня не было фактически ни одного дня. Каждый день к нам приходят сводки с фронта, что либо обстрелы, либо провокации, либо у нас есть раненые, либо убитые. Это не называется режим прекращения огня. А то, что говорит Ермак в той цитате, которую вы привели, это не более чем такой, знаете, дипломатический язык Эзопа, который сводится к тому, что необходимо к вот этому режиму прекращения огня, так называемому, привлечь еще дополнительных подписантов. Возможно, это такая попыточка, что ли, в очередной раз возобновить Минский процесс, но в другом формате, и привлечь к нему Соединенные Штаты, без которых, в общем-то, Минский процесс, как свидетельствует история всего, начиная от момента его подписания до сегодняшнего дня, не является стопроцентным и полноценным. Обратите внимание, как поменялась риторика главного на сегодняшний день представителя Украины в трехсторонней контактной группе президента бывшего Леонида Макаровича Кравчука, который еще несколько месяцев тому назад пел, что называется, песни, рассказывал нам сказки про возможную реинтеграцию Донбасса через создание каких-то там свободных экономических зон и прочее. Такая, знаете ли, советская
это риторика начала, вернее, конца 80-х годов, и как изменилось его мнение, ну, либо те посылы, которые ему доносят, относительно того, что, оказывается, Российская Федерация не хочет мира на Донбассе. Конечно же, нет. Почему? Потому что Донбасс является тем рычагом, с помощью которого Российская Федерация в любой момент может надавить на Украину для решения каких-то своих интересов, либо сиюминутных тактических, либо стратегических. Но в любом случае, пока на территории Донбасса есть российские военные, пока на территории временно оккупированной части Донбасса есть российские военные советники и так называемые республики, квазиреспублики ДНР, ЛНР полностью финансово зависят от Кремля, то, в общем-то, Кремль будет за это держаться до последнего. И действительно, по большому счету, минский формат зашел в тупик, и вспомните, еще буквально год назад нам обещали какой-то план «Б», если в течение года президенту Зеленскому не удастся достигнуть мира на Донбассе. Мир достигнут? Нет. Да, не то, что план «Б», говорили, будет 5 возможных вариантов урегулирования. 5 сценариев, да. Ну, хотя бы один пока что мы ни один из них не видели. Давайте подключим сейчас к нашому ефіру Віталія Паранова, підполковника запасу, ВО-командира 80-го аеромобільного десантного батальйону. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Віталію, вітаю вас, салям алейкум. Доброго дня. Доброго дня. Можем ли мы сказать, что сегодня на востоке Украины идет эскалация? Ну, діло в тому, що сказати, що вона йде, вона завжди була, вона як такова, просто що вона була то гостра фаза, то менша фаза. Це було, як вам сказати, це була постійна рана, яку Росія на свій розсуд, то вона більше робила, щоб вона кровоточила, то менше кровоточила. Але вона завжди кровоточила, ця рана, тому там ескалація, вона завжди була і буде. А зараз яка ситуація? Більше чи менше? Ну, трошки менше, ну як, в порівнянні з 14-15 роком, звісно, що воно, ця фаза ще взагалі, можна сказати, тиха, але вона ніколи, ну, не була там, щоб була взагалі режим тиші, він завжди супроводжувався застосованием зброї зі сторони противника. Я просто почему спрашиваю? Я объясню, почему я спрашиваю, потому что я пытаюсь понять смысл заявления Андрея Ермака, главы Офиса президента, который сказал, что в рамках встречи советников лидеров Нормандской четверки он призвал возвращаться к режиму прекращения огня на Донбассе. Вот как вы понимаете это заявление? Я заяву цю приймаю так, що це не що інше, як просто заява. У нас режим тиші, він був до цього прийнятий, його ніхто не відміняв. Просто що протиборча сторона, наш ворог, вони використовують цей режим тиші в своїх цілях. Якщо їм вигідно, вони його використовують, але використовують з користю. Чому замовчують про те, що режим тиші ми виконуємо, вони не виконують, але використовуються в своїх цілях, укріплюючи свої оборонні рубежі, займаючи якісь там, продвигаючись або займаючись якісь свої вигідні для себе оборонні позиції. Тому режим тиші використовувався завжди ворогом в своїх цілях. А там, де їм не було вигідно, вони його не дотримувались. Але завжди вони тримали наших військових, завжди в такому тонусі і використовували завжди озброєння тоді, коли вони рахували за необхідне. Пане Виталию, скажите, верите ли вы в то, что можно урегулировать ситуацию на востоке Украины в рамках Минского процесса, в рамках нормандского формата? Мінського формату ні, нормандського формату. Ну і діло в тому, що ви зрозумієте, що урегулювати як його регулювати? Тільки поверненням території. На що Росія ніколи не дасть згоду, і вона буде це використовувати в своїх цілях і буде видавлювати, або якщо і буде продавати, то за дуже дорогу ціну для України. Тому я думаю, що врегулювати цей конфлікт
в нормандському форматі, тим паче в Мінському, ми не зможемо. Я думаю, що прийде час, коли ми, так же як Нагорний Карабах, звільнимо свого часу. Сколько это может занять времени? Я хочу сказати, що це залежить від нашого керівництва, від укріплення нашої обороноздатності, від розбудови Збройних сил. Чим швидше ми розбудуємо Збройні сили, чим швидше вони стануть сучасними і боєздатними, тим швидше ми зможемо звільнити нашу територію. Дякую дуже, пане Віталію. Чохсагл у нас Віталій Баранов був з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, вот сейчас появилось такое информационное сообщение. Вы знаете, сегодня заседала РНБО, и значит, по итогам Совет национальной безопасности и обороны ввел санкции в отношении экс-президента Виктора Януковича, экс-премьера Николая Азарова и группы бывших топ-чиновников их периода. Об этом заявил секретарь РНБО Алексей Данилов во время брифинга. Также под санкции подпадают, в частности, так называемый глава Крыма Сергей Аксенов, Валерий Грицай, Вадим Колесниченко, Сергей Курченко, Павел Лебедев, Леонид Пасечник, Наталья Поклонская, Виктор Пшонка, Дмитрий Табачник, Николай Ткаченко. По словам секретаря РНБО, большинство из перечисленных уже являются гражданами РФ. Вот пока что такая предварительная информация. Что скажете? Сейчас обязательно прокомментирую, но хотел бы сделать небольшой шаг назад и вернуться к предыдущей теме. По поводу мира на Донбассе, поверьте, важная информация. Вы знаете, на самом деле это не заявление Ермака важно. Важно, ключики от мира лежат в Кремле. И вот есть такой персонаж в Российской Федерации, некто господин Прилепин. Это, как сейчас говорят, молодой, относительно молодой аналог Жириновского. Жириновский дряхлеет, ни для кого не секрет, что раньше через Жириновского Кремль вбрасывал определенные информационные шары и проверял, как это будет воспринято в обществе. Так вот, господин Прилепин буквально на днях заявил, что Донбасс необходимо в срочном порядке принять в состав Российской Федерации. Вот это тревожно. Почему? Потому что все темники, которые сливаются в телеграм-каналах, да и, в общем-то, непосредственно по работе вынужден периодически, преодолевая, кстати, работный рефлекс, просматривать ток-шоу, которые идут на российских каналах, риторика обостряется. И поэтому следует, очевидно, ожидать в ближайшее время каких-то провокаций, и нужно быть к этому готовым. Теперь, отвечая непосредственно на ваш вопрос относительно решения СНБО, вы знаете, из всех тех перечисленных фамилий, по-моему, сейчас уголовного дела нету только, кроме против господина Табачника и против господина Ткаченко. Ну, можно уточнить. Януковичу вынесен приговор, Азаров приговор не вынесен, но, насколько я знаю, следствие против него не закончено. Поэтому санкции, ну, слушайте, на самом деле последнее решение РНБО, им можно, что называется, аплодировать стоя. Но вот сегодняшние санкции, ну, я, честно говоря, не вижу, как это может ограничить экономические свободы перечисленных. Но может быть, идет речь о блокировании активов, которые остались здесь? Да дело в том, что те активы, по крайней мере, про которые известно в средствах, в свободных источниках, в средствах массовой информации, они так или иначе либо выведены уже из территории Украины, либо переведены на других лиц. Там отдельная ситуация с господином Курченко и с его офшорами, которые контролируют некие энергетические компании. Но все остальные, насколько вот мне известно, конечно, я не член СНБО и не обладаю всей массой информации, они как бы уже априори с правовой точки зрения защищены. Но, как говорится, вода камень точит. Кто еще 2 месяца назад ожидал, что будут такие жесткие экономические санкции против господина Медведчука? Поэтому, ну, давайте подождем, по крайней мере, решения РНБО последние выглядят последовательно. И в этой связи возникает резонный вопрос. Если можно было ввести сейчас санкции экономические против
перечисленных лиц, то почему это тогда было не сделано 7 лет назад, 6 лет назад, 5 Да, кстати, лет вот назад? интересно, почему именно сейчас РНБО в последнее время принимает такие довольно важные решения? Ну, есть как бы у меня два ответа на этот вопрос. Один чисто инсайдерский, он связан с не кандидатурой, а с господином Даниловым. Но так как это инсайд, то позвольте я его оставлю за скобками. Ну, я просто не могу ссылаться на людей, которые мне рассказывали эту информацию. Один такой вот посыл просто могу передать, что господин Данилов имеет и имел всегда четкую проукраинскую позицию. И, очевидно, сейчас он может, в общем-то, лоббировать те интересы, на которых он стоит. Но, опять же, это не могу давать ссылку, поэтому оставлю это за скобками. А вот второе объяснение, оно более прозаично, и оно, хотя и носит определенный конспирологический уклон, следующее. Дело в том, что не секрет, что у партии власти, лично у господина Зеленского, резко падают рейтинги. Не секрет, что в офисе президента приняли решение о том, что Зеленский будет идти на второй срок президентских выборов. Последнее заявление Арахамии, что слуги народа будут просить президента, дорогой наш, мне это напомнило, кстати, какие-то кадры из Таджикистана, вот, будьте с нами второй раз, но также по инсайдерской информации, которая уже известна, поэтому могу сказать, что в тех кругах политтехнологических, которые окружают господина Ермака и господина Зеленского, принято решение, чтобы главным было, чтобы на второй тур президентских выборов против Зеленского вышел Бойко. И да, вы не слышали еще этой информации? И если все пойдет по их плану, то тогда благодаря вот этим решениям РНБО, благодаря атакам на все пророссийские силы, там, кстати, фактически только господин Демченко остается пока не под ударом, вот, то весь электорат патриотический, проукраинский настроенный, если будет выбор между господином Бойко, который имеет, ну, реально самый большой рейтинг, скажем так, не только в ОПЗЖ, но и у всех сил, которые так или иначе пророссийски настроены не только в южных и восточных регионах Украины, то тогда, конечно, господин Зеленский побеждает в одну калитку. Тут большой вопрос, не является ли это фальшстартом, но, слушайте, господин Зеленский абсолютно нормальный человек с той точки зрения, что он видит, что той поддержки, которая у него была 73%, это все превратилось в пшик. И он задает конкретные вопросы. Простите. Да, ну, когда же это все закончится? Ведь я ж такой хороший, я всем нравлюсь. Ну и вот решили продвигать подобного рода вещи. Но опять же, еще раз оговорюсь, просто чтобы те, кто не услышал только первую часть моего спича, восприняли только это, что есть тут две версии. Первая связана с господином Даниловым, ну а вторая с дальним прицелом на президентские выборы и на второй срок господина Зеленского. И обе версии имеют свою логику. Свою логику, ну вот знаете, когда вот первый мой инсайт, я смогу его подтвердить официально, то даю вам честное слово, что я первым из СМИ позвоню на ваш телеканал и это скажу. Спасибо, будем ждать. А пока давайте обсудим США, которые мы уже упоминали с вами вскользь. По словам пресс-секретаря Белого дома Дженнифер Псаки, президент США Байден не жалеет, что назвал российского коллегу убийцей. Вот ее прямая речь. Does President Biden regret calling Vladimir Putin a killer? Ні, не шкодує. Президент дав пряму відповідь на пряме запитання. Россия будет стремиться сохранить отношения с США даже после того, как президент Америки Байден назвал Путина убийцей. Об этом сообщил пресс-секретарь Путина Песков. Президент заявлял желание продолжать отношения, несмотря ни на что, поскольку это в интересах стран и всего мира.
Как вы думаете, почему, в отличие от российских пропагандистских средств массовой информации, у Путина, у Пескова такая сдержанная позиция? Ну, вы знаете, если внимательно отследить, как вся эта ситуация, которая буквально несколько дней менялась в информационном поле Российской Федерации, то как бы все становится на свои места. Давайте буквально вот смотрите, буквально в первые часы после того, когда не Байден, вот я вас поправлю, заявил, что Путин убийца, а он просто, ну, условно говоря, согласился, дал утвердительный ответ на вопрос журналиста. Ну, поднялся, я вот не побоюсь этого слова, шабаш во всех средствах массовой информации, там подключились эти сумасшедшие из отрядов Путина. Соловьев там чуть ли последние волосы у себя на голове не вырывал. И вот все шло к тому, ну вот все, начало холодной войны 3, это официальное начало. Ну вот была полная вот такая вот штука. Посла, я же вам напомню, отозвали для консультаций. А это не так, ведь обычное вот это... От Байдена оно привлекло, сразу в тот же день обвалился рубль и началась вот эта истерика. То есть, по сути, вот это обычное может окончательно рассорить две страны. Ну, это не то, что расстроить две страны. Вот вы знаете, по поводу Байдена сейчас очень много эйджизма. Эйджизм это понятие, которое осуждает людей только на основании возраста. Но поверьте мне, случайные люди в любом возрасте не становятся президентами Соединенных Штатов. Поэтому вот это вот УГУ, оно было 100 раз продумано и 100 раз спланировано. В Вашингтоне работают такие политтехнологи, до которых и нашим, и российским еще расти и расти. Поэтому не то, что вот рубль обвалился, хотя, в общем-то, последние тренды идут обратно, но вопрос не в этом. Вопрос в том, что, очевидно, в Кремле решили дать заднюю. Решили дать задний ход немножечко всей этой риторики. И вот эта вот смешная, которая попахивает реально старческим маразмом, ответ, так называемый ответ Путина Байдену, что кто обзывается, тот так и называется, да, тут кто только ленивый не вспомнил ябеду-корябеду, не вспомнил, там вышел месяц из тумана, вынул ножик из кармана, то есть вот такой политический, что ли, зашквар легкий от действующего главы ядерного государства. Но после этого градус накала в российских ток-шоу и у основных российских пропагандонов, которые через средства массовой информации, прежде всего через социальные сети, доносят до нас какую-то инфу, он резко упал. И сейчас, конечно, основное, все ведется разговор о том, что Путин предложил Байдену продолжить дискуссию. Ведь вы вдумайтесь, дискуссию. Вот тут очень меня повеселило. Дискуссию относительно чего? Того, что он убийца? Или дискуссию вообще? Так вот, продолжить дискуссию в онлайн-режиме. Ну, на что Соединенные Штаты отмалчиваются. Насколько я знаю, сегодня пресс-секретарь Белого дома заявила, что Байден будет завтра в Джорджии, ну а потом они посмотрят. Сегодня уже корреспондент Bloomberg сообщил, что Байден ответил на это, и ответил он таким образом: придет время, поговорим. Придет время, поговорим, придет время и с Зеленским по телефонам поговорим, и с Путиным поговорим. Ну вот но, как говорится, всему свое время. Пане Володимире, я все-таки хотела вот понять, вы сказали, что Кремль решил дать заднюю, а почему? Это ж вообще не традиционно Кремлю, это ж как-то даже не по-пацански, не по понятиям. Не по-пацански, но... Вы забываете про одну такую штуку. У Кремля зависли многомиллиардные инвестиции в Северный поток-2. Решать проблему с Северным потоком-2 – это, в общем-то, дело, это не престиж Российской Федерации, это не экономика России. Тут вопрос гораздо более важный. Это вопрос личного кармана господина Путина, людей из «Газпрома» и всего кооператива «Озеро», которая руководит сейчас всей Российской Федерацией. Поэтому, в общем-то, Россия, как мне кажется, и пошла на попятную.
Не случайно вот давеча прозвучало заявление от Германии о том, что она готова реализовать некие экономические проекты в Украине, если Соединенные Штаты снимут санкции с этого проекта «Северный поток-2». Поэтому на самом деле все просто. Вы знаете, в советские времена была одна очень хорошая пословица. Вот такая пословица среди дипломатов понаходила. Не ищите нигде проблем. Если вы во главу угла поставите рубль, ну, рубль имеется в виду не российский, не советский, а рубль как денежная единица, Я понимаю. то сразу все становится понятно. Так вот, если вы поставите во главу угла вот этой вот подачи назад рубль, то все станет понятно. С Северным потоком-2 надо что-то решать. Давайте вот «Северний поток-2» сейчас обсудим вместе с Павлом Кухтою, першим заступником міністра економіки в 2019-му, тимчасово виконуючий обов'язки міністра економіки України в 10-х роках. Пане Павло, вітаю вас, салям алейкум. Добрый вечер. Добрый вечер. Как вы думаете, дожмут ли американцы санкциями «Северный поток-2», достроят ли его и введут ли в эксплуатацию? Ну, давайте так. Сейчас есть такая полная, я бы сказал, поддержка того, чтобы остановить «Северный поток» в Конгрессе и Сенате. А вот администрация президента Байдена, по сути, внешнеполитический блок еще только формируется. И они, по сути, вырабатывают свою позицию. То есть, наверное, шансов больше, что они такие выступят на нашей стороне, тут на стороне Украины, и, в общем-то, остановят «Северный поток». Но, наверное, еще рано вот точно сказать. Потому что просто администрация недоформирована, поэтому позиция еще недоформирована. То, что я знаю, что в Вашингтоне они как бы это обсуждают. Немцы со стороны, которым, в общем-то, выгоден там, сильное лобби у них этого «Северного потока», они скорее лоббируют, чтобы его дали достроить. Вот. Ну и посмотрим, какой будет результат. Но я все-таки надеюсь, что в том числе при активной участии как бы, нашей стороны удастся этот проект остановить, потому что, безусловно, это опасно для нашей страны. А вот чем опасно? Давайте предположим, что «Северный поток» достроили и запустили. Что это означает для Украины, для нашей энергетической безопасности и экономической, в конце концов? Ну, смотрите, это позволяет начать обходить наши транзитные мощности. Да, там частично они первым «Северным потоком», другими проектами обходят. Ну, будут обходить еще больше, там, особенно если на полную мощность, этот «Северный поток плюс». Это я, честно говоря, не скажу вам сейчас с головы цифры, но, по-моему, значительную часть, там, больше половины того, что они сейчас все еще гонят через нас, они смогут туда пустить. То есть, в общем-то, это вопрос больших денег для нас. И в какой-то степени энергетической безопасности, хотя, ну, мы из Европы, если что, сможем себе качать газ, поставлять газ. У Украины огромные естественные хранилища газа. Зачем Германии газ с точки А с точки Б без опции хранения этого же газа? Ну, меньше посредников, ближе там, транспортное плечо. То есть, в принципе, если кто-то понес расходы на этот «Северный поток», то есть в данном случае Россия в значительной степени, то, в принципе, это им экономически выгодно. Да? Безусловно, определенная бизнес-логика в этом для их компаний есть. Поэтому достаточно сильные группы внутри самой Германии это лоббируют. Но они же должны тоже быть предусмотрительными. А вдруг какая-то авария с «Северным потоком-2, а транзита через Украину уже нет? Ну, поэтому в Германии не все это поддерживают. В общем-то, кто понимает, что не так выгодно зависеть от России, они как бы больше против. В общем-то, это на самом деле очень давняя история. Еще с тех пор, как Советский Союз начал поставлять газ в Европу, в принципе, там все время такая идет борьба между теми, кто не хочет становиться энергетически зависимыми от России, с теми, кто хочет заработать денег. Дякую дуже, пане Павло. Чухсах у нас Павло Кухта був з нами на прямому зв'язку. Перший заступник міністра економіки в 2019-му, виконуючий обов'язки міністра економіки України в 2010 році. Пане Володимире, резюмируя, каков ваш прогноз? Достроит ли все же «Северный поток-2» и делают ли сегодня нынешние санкции США завершение его невозможным? Я хотел бы добавить несколько цифр. Во-первых, если «Северный поток» действительно достроят и запустят, но запустят на 100% мощности, тут нужно различать эти понятия. Но это отдельный разговор. Так вот, Украина полностью потеряет свою роль транзитера, а это вопрос приблизительно 3-4 миллиардов долларов в год.
Поэтому, конечно, это кровный интерес Украины не допустить это. Но достроят ли? Вы знаете, при сегодняшних раскладах, при сегодняшнем давлении и при сегодняшних раскладах в Соединенных Штатах, при приходе в администрацию таких людей, как Энтони Блинкен, при приходе в такого, как новый глава ЦРУ, которого вот буквально недавно утвердили в Соединенных Штатах, то меня гложет смутное сомнение, что Кремлю удастся этот процесс, этот проект в полной мере. Я не исключаю вероятность того, что Северный поток будет достроен, Северный поток-2 будет достроен, скажем так, через год, через два. Но вопрос в другом. Заработает этот проект или нет? Насколько будет давление Соединенных Штатов на Европейский Союз в том, чтобы не потреблять российский газ. Ведь понимаете, Северный поток-2 на самом деле это просто труба. Да, ну не одна труба, конечно, а несколько труб. И, кстати, вот относительно авария там, насколько, когда я знакомился с проектом, не только маловероятно, но есть несколько там альтернативных, скажем, ну по-простому, труб, да, по которым дальше может идти газ. Поэтому там авария тут должна быть какая-то глобальная, чтобы он остановился. Но вопрос в том, что сам по себе это просто труба. А вот насколько эта труба будет наполняема и насколько Германия готова стать настоящим хабом газовым и не зависеть от своих соседей Словакии, Венгрии, от поставок газа из Норвегии и так дальше. Вот это очень большой вопрос. Дело в том, что первоначальные расчеты, когда вот только Северный поток-2 закладывался, рентабельности этого проекта действительно были очень высоки. Но с самого начала эксперты, и, кстати, это эксперты российские, независимые, ставили под сомнение эти цифры. Но на сегодняшний день у Кремля просто нет другого вопроса. Ну, вложены миллиарды долларов. Причем, еще раз повторю, вопрос это не в экономике России. Это вопрос кармана Путина и его друзей. Ну, это а вот за это, конечно. Да, они перегрызут горло кому угодно. Поэтому они будут идти на попятную, они будут соглашаться с Байденом. Я не исключаю, Путин скажет, да, я убийца. Хорошо, только давайте Северный поток-2 достроим. Понимаете, это вопрос кровный. Это то, что их реально держит за глотку. Поэтому они будут делать все. Ну, а Байден, слушайте, ну мы уже поняли, что этот человек очень жесткий, очень серьезный. И на задний он просто так не пойдет. Поэтому вот я согласен с господином Кухтой о том, что у меня есть хорошие предчувствия в этом направлении. Дякую дуже, пане Володимире. Спасибо вам большое, что были с нами на протяжении всего этого блока. Владимир Коваль, політичний аналітик, був з нами на прямому зв'язку. Ну а я, к сожалению, с вами прощаюсь. Но оставайтесь первым крымско-татарским телеканалом АТР. Буквально через несколько секунд смотрите информационную программу «Замана». Далее в этой студии вас поприветствует мой коллега Осман Пашаев в программе «Прайм». Желаю всем хороших выходных. До новых встреч. Росія зруйнувала європейський лад, а Литва завжди допомагатиме Україні. Президент Литовської республіки Гітанас Науседа звернувся до Верховної Ради українською мовою. Нагадав про часи українсько-литовської державності та перемоги над спільним ворогом. Тоді, каже, ми разом боронили європейські цінності свободи. Президент Науседа наголосив, що Литва, як і раніше, залишатиметься союзником України, не визнає російську окупацію та долучиться до Кримської платформи.
Наші народи разом захищали дорогі для європейської цивілізації вартості, пошану до верховенства права, свободу людини і демократії. Литовсько-українську спільність проявлено в спільних героях. І хоча минуло 7 років від військової агресії, яка зруйнувала міжнародний лад і злагоду в Європі, ми, литовці, далі твердо кажемо: Крим – це Україна. Інтерв'ю-допит із російським пропагандистом. Журналіст маріонеткового видання «Крим-24» Олег Крючков під камеру розпитував затриманого ФСБ українського фрілансера «Крим-Реалії» Владислава Єсипенка, якому закидають виготовлення боєприпасів. Ще одне звинувачення – буцімто зйомки масових заходів для українських спецслужб. В стилі окупаційних слідчих пропагандист цікавився, які ж це матеріали знімав Єсипенко в Криму, кому та як їх передавав. Какие материалы вам просили снимать, что вы делали там? О жизни в Крыму, людей, выборы, какое состояние водохранилищ. А что еще вы снимали? Блиц-опросы. Вы снимали положительные материалы, отрицательные? Все. А публиковались какие материалы? Разные. Редакция сама определяла. Бліц-опитування на кримських вулицях та зйомки водосховищ, на думку окупантів, так цікавлять українські спецслужби, що Єсипенку дали доступ до схрону з вибухівкою біля Армянська. Пропагандисти навіть вигадали куратора цієї операції. Але такі зйомки – рутинна робота будь-якого кореспондента, каже журналіст Микола Семена. Його, як кореспондента Радіо Свобода, також затримувала окупаційна влада. Впевнений, зараз кожний незалежний кримський журналіст перебуває під пресингом окупантів, а звинувачення проти Єсипенка абсурдні. Ну, зрозуміло, журналісти фотографують мітинги, це масове місце масового перебування людей, десь в бібліотеці, десь іще, де люди збираються, завжди фотографують люди. Тобто ці всі звинувачення – це абсурд. І в цьому немає жодного складу злочину. Більше того, цим займаються і українські, і російські журналісти. Тобто це ж саме звинувачення можна було висунути будь-якому російському журналісту, який працює в Криму. Правозахисники переконані, що справу Єсипенка використовують як доказ присутності в Криму українських шпигунів і диверсантів. До бранця не допускають незалежних захисників і тиснуть, щоб він погодився на ФСБшного адвоката. Його, по суті, ховають від того, щоб він отримав правовий захист. Це також свідчить про те, що це політична справа. Важливим моментом, якщо говорити про адвокатів, є те, що його адвокатом зараз за призначенням, тобто, по суті, це адвокат від ФСБ, виступили знов сини Глазова. Нагадаю, що ми, як правозахисники, вже не перший раз фіксуємо її, тому що вона була в багатьох інших політично мотивованих справах, де також закидали шпигунство. У тому, що ФСБівці тиснуть на Владислава Єсипенка, переконана і його дружина Катерина. Вона зараз у Києві. На кадрах пропагандистів помітила, що її чоловік не в своєму одязі та явно побитий. До сімферопольського ізолятора не пропускають навіть листи та малюнки від їх дитини. А з телефонної розмови Катерина зрозуміла, що його змусили відмовитися від послуг незалежних адвокатів Еміля Корбєдінова та Олексія Ладіна. Я попыталась возмущаться, как и почему ты же нам этим связываешь руки. Он дал однозначный и твердый ответ, что другого адвоката быть не может и не будет. Он не может это сделать. Честно говоря, весь этот разговор был шифром для меня, потому что для себя я расценила как предупреждение, что не едь сюда. Потому что наш папа – это настоящий пример мужской чести. Он никогда бы не подставил свою семью.
Катерина Єсипенко звернулася до президента України та уповноваженого з прав людини по допомогу у звільненні чоловіка. Раніше незаконне затримання українця засудили Сполучені Штати та правозахисники, а прокуратура Автономної Республіки Крим почала кримінальне провадження. Владислав Стужук, Заман, АТР. Доля Кримського півострова могла бути іншою, якби 29 років тому українська влада виконала вимоги кримських татар. 19 березня 1992 року кримські татари зібралися на площі перед парламентом України. Учасники акції передали Верховній Раді заяву з вимогами про зустріч з Меджлісом і ухвалення керівництвом України політичної заяви про відновлення в Криму національної державності кримського татарського народу. Але мітинг, який відбувся після цієї зустрічі, почали розганяти беркутівці, які застосували сльозогінний газ і кийки. Вже на наступний день відбувся багатотисячний мітинг. 27 березня президія Верховної Ради розглянула вимоги кримсько-татарського народу, але не ухвалила вагомих рішень. У ці ж дні учасники акції «Київ-92», зазначивши, що від депутатів немає сенсу чекати серйозних політичних рішень, закінчили мирну акцію. На останньому мітингу в рамках акції «Київ-92» кримські татари ухвалили резолюцію, яка стала підсумковим результатом ще однієї спроби домовитися з владою. А в якості символу взаєморозуміння двох народів кримські татари та українці посадили каштани на місці побоїща. В бою під Горлівкою загинув 55-річний уродженець Хмельниччини Віктор Пасіка. Там окупанти били з артилерії, гранатометів та кулеметів великого калібру. Молодший сержант 10-ї гірсько-штурмової бригади отримав смертельне кульове поранення в голову. Зі 120-х мінометів та гранатометів різних систем гатили біля Водяного, що на Приазов'ї. А в штабі операції Об'єднаних сил наголошують, що окупанти прицільно обстрілюють українські позиції, викликаючи вогонь у відповідь і потім звинувачують в порушенні тиші. Водночас ворог активізував пропаганду, лякаючи місцевих жителів повномасштабною війною, яку буцімто має спровокувати Україна, кажуть у розвідці. Населенню на тимчасово окупованій території в Донецькій та Луганській областях нав'язується відчуття загрози ескалації бойових дій Україною. Російські окупаційні адміністрації використовують штучно створену суспільну напругу для забезпечення призову чоловіків віком 18-27 років на строкову військову службу. У такий спосіб противник намагається зменшити неукомплектованість своїх підрозділів особовим складом, причиною якої є небажання місцевого населення поповнювати лави оперативного угрупування російських окупаційних військ. Харлах Шамлар, доброго вечера. Это Прайм на телеканале АТР. Мы продолжаем достаточно сложную и болезненную тему для крымских татар. Она была озвучена, или тема была, проблема поднята в 7-ю годовщину крымского сопротивления оккупации, российской оккупации. Тогда Арсен Жумадилов в эфире Суспільного сказал о необходимости перезапуска или возрождения органов национального самоуправления в условиях 8-го года уже оккупации. И после этого уже в эфире телеканала АТР на прошлой неделе Арсен предложил Жумадилов проводить все-таки, несмотря ни на что, выборы Курултая нового созыва. После этого воскресенья, буквально в текущее воскресенье, последнее воскресенье, было заседание в Меджлисе крымско-татарского народа здесь, в Киеве, но проходила она по правилам Chatham House. В нем принимали участие большое количество и членов Меджлиса, и активистов различных крымско-татарских общественных организаций с вопросом, что делать дальше и кто виноват. Мы с Эскендером Бариевым, сегодняшним гостем,
и члены Меджлиса крымско-татарского народа не были участниками этого заседания и таким образом не связаны правилами Chatham House. мы можем говорить и обо этим всем. определился выбор того, что вы сегодня принимаете участие в программе. Вы не можете, во всяком случае, мне говорить о том, что вы не готовы отвечать на этот вопрос. И первое, есть ли проблема оторванности Меджлиса в Киеве и деградации органов местного самоуправления? Ну, в первую очередь, силам алейкум. Добрый вечер всем. Но, опять же, смотря в каком контексте мы говорим. Оторванность или взаимодействие с людьми, соответственно, представительного органа. И что мы подразумеваем перед запуском? Вот как раз таки, я думаю, да. Я поэтому думаю, тогда мы все это разложим по полочкам. Есть решение судебных органов Российской Федерации, как бы мы к ним относились, псевдорешение. Это судебное решение на территории Российской Федерации, по которому Меджлис признан экстремистской организацией. Любое участие в структурах Меджлиса – это фактически приравнивание себя к террористам, фактически, да, в Крыму. Экстремистам знак равенства они делают террористам и попадание под эти сроки, которые мы видим по делам Хизбут Тахрир. Но, во всяком случае, по делам Меджлиса до сегодняшнего дня не было, хотя решение, по-моему, 16 года еще, 16 или 17 Решение 16 года, 17 мы получили промежуточное решение Международного суда ООН, как раз таки, где четко было сказано о том, что Российская Федерация должна отменить то решение, потому что оно противоречит международному праву. И для того, чтобы было понятно широкому зрителю, в том числе украинскому зрителю, который, возможно, смотрит этот эфир, орган национального самоуправления – это не только центральный Меджлис из 33 его членов и Курултай из 250 избранных делегатов. Это в том числе 21 региональный Меджлис и сотни городских, районных, квартальных и прочих Меджлисов по всей территории Крыма. Фактически это, насколько я понимаю, это около 2,5 тысяч людей, которые были избраны в Меджлиса разных уровней. Это псевдо такая государственная структура внутри крымско-татарского народа, где каждый теперь является такой целью, мишенью для применения этого репрессивного российского законодательства. И мы понимаем, что эти Меджлисы в замороженном состоянии сейчас находятся, и никакой деятельности особо нет. Вот это говорит о том, что система в ситуации такого анабиоза находится. Ну, смотрите, вы правильно сказали, с одной стороны псевдогосударственность, с другой стороны можно называть и квазигосударственность, а вообще это будет правильно, это система самоорганизации, самоуправления крымско-татарского народа, как коренного народа, и эта система, она строилась на протяжении, не одного года. И, конечно же, это было связано в первую очередь с проведением второго Курултая в 1991 году. Напомню, именно второго, потому что, когда мы говорим о системе самоорганизации, мы должны говорить о преемственности. И поэтому почти через 100 лет крымские татары смогли созвать, первый Курултай в 1917 году был, да, и только в 1991 году смогли созвать второй Курултай. Хотя при всем том, если мы опять же говорим о самоорганизации национального движения, то в советские времена, в коммунистические времена была попытка самоорганизоваться, в том числе и крымско-татарскому национальному движению в виде инициативных групп. А координация между ними была, это всесоюзное совещание. Если вспомните 1965 год, когда был принят наказ народа, и по тем временам, если мы проанализируем, это достаточно жесткое заявление было. И потому что там были четко поставлены задачи, это возвращение на родину, восстановление Крымской ССР, и так далее, и тому подобное. И в том числе там был четкий пункт сказан, что недра и полезные ископаемые не могут быть использованы без согласования с крымско-татарским народом. То, что в принципе в какой-то степени потом отразилось и в декларации о национальном суверенитете уже в 1991 году. Поэтому, когда мы говорим о чем-либо, мы не должны вырывать из контекста. Потому что если мы хотим строить, скажем, будущее своего народа и обеспечивать коллективные права, мы должны исходить из преемственности тех институтов представительных, которые формировались на том или ином промежутке времени нашей истории. И поэтому, кстати, я вам в том числе и скажу, если помните, была резонансная моя статья в 2015 году, когда я очень сильно переживал, когда некие представители крымско-татарского народа, их представителями я особо не назову, подарили Алтынбеши Путину. Помните, да, такую ситуацию? Ремзи Ильясов и муфтий Крыма.
на тот момент он был, он и сейчас, в принципе, остается. Так, дело в том, что я, на самом деле, тогда не мог спать. Знаете почему? Потому что Алтын-Бишек — это те сакральные вещи, которые важны для любого народа. И, кстати, почему есть комплексы у того же Путина и у Российской Федерации? Потому что нет у них таких сакральных вещей, которые есть у крымских татар. А Алтын-Бишек — это как раз то, что было заложено, то, что было спрятано, и то, что легенда гласит о том, что народ, когда найдет свой Алтын-Бишек, он восстановит и возродится. И поэтому отдавать врагу Алтын-Бишек — это большая... Вы ушли в мифы да. и легенды крымских татар. Теперь никто не оспаривает того, что второй Курултай 91 года считает себя преемником первого Курултая времен Нумана Челебиджихана, Джефера Сейдемета и всей крымско-татарской политической элиты, расстрелянной в 20-30-е годы в Крыму, и на какое-то время, включая там 30-е годы, депортацию крымских татар. А дальше, постдепортационное время, в 50-х годах, вы сказали, это были инициативные группы, это были горизонтальные структуры. Да, это были горизонтальные структуры, которые взаимодействовали между собой. НАЦИ попробовала создать все-таки и горизонталь, и вертикальные структуры, то есть то, что присуще обычно бывает государствам полноценным. Конечно, да? конечно. И вот эта структура сейчас, существует ли она? Вот какой мы можем дать ответ на это? Смотрите, эта структура существует, ее никто не отменял. И в соответствии с... Вот почему я говорю о преемственности? Потому что мы должны исходить из тех документов, из тех положений, из тех, скажем, нормотворческих наших документов, которые регулируют наши все взаимодействия, взаимоотношения. Что вы вначале сказали про местные региональные меджлисы, вы сказали про о самом меджлисе, о Курултае. Но ведь тут еще есть Центральная избирательная комиссия, Курултая ревизионная комиссия. Еще в 2007 году я был одним из инициаторов, чтобы мы создали и расширяли сеть самоорганизаций. Это и суды, да, в контексте именно в пределах украинского законодательства. В том числе мы говорили и о этой экономической палате крымских татар, пенсионном фонде и так далее. То есть мы пытались развивать, потому что моя диссертация как раз была посвящена самоорганизации коренного народа именно для того, чтобы насколько представить. И по сути дела мы, несмотря на то, что де юра ни Курултай, ни Меджлис до 20 марта 2014 года не был официально признан, де-факто его признавали все. Его признавали и президент Украины, его признавали политические силы, которые пытались заключать договора. Один из договоров был Международным рухом и Курултаем о политическом сотрудничестве, и в том числе дипломаты различных стран. И поэтому, когда мы говорим об органах самоорганизации, о представительных моментах, нам очень важно понимать, насколько представлен народ. И вот когда проводились выборы в Курултай, вот разные периоды, ведь в разные периоды выборы были, во-первых, двухэтапные выборы через систему выборщиков. Да, такая процедура существует, допустим, в Соединенных Штатах Америки, но в нашем случае до 2013 года это выборы в Курултай, а выборы в региональные местные меджлисы до 2010 года. Эти процессы, они были немного далеки, потому что сам механизм и через выборщиков он был намного проще. Это и финансовые затраты, это и когда мы говорим о легитимности органа, особенно представительного, мы всегда должны быть заинтересованы в том, чтобы как можно больше людей пришли и выбрали этот орган, участвовали в выборах. Тогда, таким образом, мы говорим о том, что мы действительно имеем право иметь представительские функции. И поэтому, вот, допустим, если мы возьмем последние выборы, это уже были прямые, и я скажу, не так просто решался этот вопрос на Курултае. Я был одним из инициаторов того, чтобы выборы были прямыми, то есть непосредственно, чтобы люди приходили не через выборщиков, а на избирательные комиссии, участки и могли проголосовать. И тогда мы все-таки впервые провели, кроме того, мы постарались привлечь внимание наблюдателей, чтобы у нас извне были заключения о том, что выборы прошли демократично, были демократическими, и в них не было грубых нарушений. И тогда мы смогли привлечь АйРА, это Международный республиканский институт, и Комитет выборцев Украины, достаточно авторитетная организация, которая занималась в том числе и мониторингом выборов государственных в Украине. И для нас очень было важно заключение и Международного республиканского института, и КВУ о том, что выборы состоялись, они были демократичными, и что
соответственно, Курултай, он имеет право быть легитимным и представленным. Мы помним эти выборы, те, кто, в самом случае, помнит 2013 года, они проходили на протяжении нескольких месяцев. В них принимало участие достаточно большое количество крымско-татарских общественных организаций. Фактически ни у кого в Курултае не было абсолютного большинства, и Курултай достаточно плюралистичный, да, так же, как и любой парламент демократической страны. Понимаете, нам важно, вот если даже в соответствии с законодательством Украины о выборах, там, если несколько человек выйдут на выборы, они состоятся. Для нас же важно было в условиях отсутствия государственности собственной, но для нас важно было, чтобы вышло как можно больше избирателей. То есть голосовать люди избирательного возраста. Во-вторых, у нас всегда были выборы смешанные. То есть у нас были общественные организации крымско-татарские, которые регистрировались, соответственно, регистрировали свои списки, а также мажоритарные округа, где непосредственно уже могли регистрироваться те или иные кандидаты. 50 человек избиралось по спискам и 200 человек по мажоритарным округам. Это традиция. Мы хотели 50 на 50, но у нас этого не получилось. Но опять же мы боялись того, что действительно мы пока находимся на этапе таком, да, и поэтому даже 50 мест для общественных организаций, потому что, обратите внимание, для того, чтобы принимали активно люди на выборах участие, для этого, особенно последние, если выборы мы возьмем 2013 года, то здесь важна была роль АТР, где мы находимся, потому что постоянная информация, агитационная работа, информирование людей, дебаты. Вспомните, были дебаты, когда мы с помощью телевидения давали информацию, как заполнять бюллетени, какие бывают бюллетени и так далее. Это ведь целая огромная процедура, это работа. Продолжим. И вы все-таки вас попытаюсь заставить на вопрос о состоянии пациент скорее жив или мертв сейчас, но прежде у нас есть включение из Крыма по скайпу, напрямую связи с нами главный редактор газеты «Крым» Пермамутов. Бекир аға, хош келдіңіз. Hoş bulduk. Selamünaleyküm. Meseleni bilесіз, biz bir zor meseleni müzakere etmeye başladık. Bu milli organların canlandırması ve birkaç teklifler peyda oldu. Arsen Jubadilov bu studiyada teklif etti. Kırımda Kurultayınız yanıdan saylamağa. Çünkü Arsen'in aytkanına göre Rusiya Meclisi'ni yasakladı ama Kurultayını yasaklamadı. Kurultay'a yasak yok. Onun için Kurultay sayılarını geçirmeye imkan var gibi görünüyor. Siz ne düşünüyorsunuz bu hakkında? Bakınız, bu vaziyet değişmesini hepimiz duacımız ama o ne kadarga sozulacak onu Allah bilir. Onun için biz de ne kadarga bu vaziyet sozulsa Kurultay'ın eski terkibi o kadarga da saklansın desek bu belirsen biraz yanlış fikir. O için gençlerin teşebbüsünü ben doğru sayam. Zaten mesele bu sayıların yarın başlamak hakkında durmuyor. Bu çok mürekkep, çok ağır cereyan olacak. Eğer de bugünkü vaziyet saklanacak gibi olsa 2013 senesi sayılar oldu da endi Yanukovych devrinde kolay geçmedi. Lakin onlara bakkanda evet şimdi vaziyet defalarca siz aytkandayn tek mesele tek meclis yasak etilgende değil, aslında bizge evet mümkün derecede ayak çalınacak. Endi laf olgan edi. Olar evet Amerika Koşma Ştatlarının sayılarına kirişken son ne Kurultay'ın sayılarına kirişmezlerim. Yengillikten onu evet bozmağa tırışırlar ve teessüf ki buna erişebilirler. Onun için bu hakikaten de ciddi mesele her taraftan öğrenmeli ve en evvela elbette bundaki cemaat buna hazır mı yok mu? Lakin şimdi meselenin koyulması pek doğrudur. Çünkü 2 yıldan son bu 13 senesi sayılanan Kurultay'ın endi 2 müddeti geçecek. 10 yıl olacak endi. Onun için evvelden bu şeyler düşünülse bu hem cemaatin hazırlığı birinci növbette psikolojik cihetten, siyasi cihetten yani bu zalimliklerine bakmadan, yasaklarga bakmadan hepsi bir düşünmeye nasıl biz ne yapabilemiz? Evet bunda bizim IT bu teknolojiyalarının uğraşan bizim gençlerimizin rolü belli büyük olacak. Onlar ne teklif edecek? Bu bizge yapılacak yasaklar, maniaların
nasıl onlardan nasıl geçirebiliriz? Onlara karşı biz ne gösterebiliriz? Bu elbette bu da siyasi çeşit bu takiplerden gayrı. Onun için bunu hepsini düşünmeye çok zarur, gerekli, aktüel men desayam ve biz de teessüf ki bunda bu özümüz toplanıp bu meselenin de müzakere etmedik. Elbette bundaki yaşayan cemaatga, bundaki faallerge, bundaki meclis adaları, kurultay delegatlarına da çok şey elbette bağlı olacak. Herhalde bunu düşünmeye, o termik yollarını, teknolojiyalarını her taraftan hazırlamak bu gerekli cereyan. Bunu yapmaya elbette başlamaya mutlak deyip sayar Osman Bey. Bekir Ağam, biz mesela bu kurultay, şimdiki mevcut kurultay hakkında laf edecek olsak, mevcut kurultay da 2003'ten beri toplanmadı da, yani çare yok idi toplamaya. Bir kere işte bir imkan peyda oldu 2018'de indi bundaki meclis kurultay delegatlarının hazırlayan vaxtda işte 3'ten biri 75-76 yanılmasam. Bu konferensiya oldu. O vaxtda. Evet, çünkü nizamname bakanda gerek yok idi. Evet, yarısından ziyade toplanmadığı için bu konferensiya sayıldı. Yani 3'ten biri toplandı. Onu gördük ama kurultay demegi işte tilmi saylanmay bu şekilde. Şimdi sizce ne? Eski kurultayını mı mesela Zoom, Skype meselesini canlandırmak mümkün mü, yoksa yanı kurultay saylamasına bütün güçlerimizin vermek gerekmez mi? Bu iki işinde paralel etmeye gerek. Elbette kurultay delegatlardan bu onların boynuna olgan mesuliyetin kimse daha çekip almadı, öyle beyanat yapılmadı. Onların ben belesem onların de çalma gerek, cilp etmeye, onların bak tutmaya, soramaya, onların ne diyeyim işte bilmegi aslında onlar biz bilemiz ki meclis terkibinden bile bu hakimiyet tarafına geçip ve devlet strukturalarında çalışanlar var. Onun için bu taraftan saflarımızın öğrenip teessüf ki ne diyeyim işte bu devir içinde bu dünyanın terk etken arkadaşlarımız da var. Yani biz bu ne diyeyim açık biz özümüzün aramızda biz nege siz meselenin doğru koyasınız. Nege hazırmız? Bu insanlardan kimler koşulacak bu kurultayın ötkerivine? Bu bir mesele ve onlar men sayam onlar birbirinden bağlı. Elbette belki de teraziye koyganda bu ikinci mesele bu endi işte oldu olacak. Bu endi biz bilmem ne kadar bizim safımızdan endi çeşit sebeplerine göre ve çeşit alda çetleşti. Onun için elbette men belesem en mühim mesele olacak düşünmege. Kendi de tekrar aytam en evvela böyle bir tekniki cihetten ne aytacaklar bizge? Bekim derler bilesiz mi? Hiçbir çare yok. Bekim böyle izahat ve hulasa olur. Onun için elbette aslında tırışmağa ve bunda ne diyeyim işte o bunda çeşit siyasi tesir vasıtaların işletmegi Ukrayna'nınki olan, halkara cemaatçılığın, Birleşken Milletler'in olan ve aytmağa buna bizge de bizim özünü idare etken milli kurumlarımızın canlandırmağa imkan vermirler. Bunu da bir tahkikin total tahkikin bir misali olarak getirmeye ve ilah bu şeylerin hepsini tabii ki ben çok sağ olun Bekir Ağam. Çalıştırmaya gerek. Sağ olun, anladım. Fikrinizin iki bu paralel mesele hem eski kurultayın canlandırıp hem de yanı kurultayın saylamasın teşkirip anlamağa nasıl yolun gitmeye sağ olunuz. Bağda Kırım'dan Kırım gazetinin baş muhariri Bekir Mahmut bizden bağlandı. И на русском немножко скажу. Вы, насколько я спойлерю сейчас, вы вообще противник выборов нового. Смотрите, да? давайте мы разделим. Давайте мы разделим не то, что противник или не противник, и вообще просто мы разделим две вещи, да?
Первое – это проведение выборов нового созыва Курултая. У нас сейчас либо какого созыва усиление, у Курултая? нас сейчас Седьмого? шестой созыв. Сейчас шестой созыв, да. Или усиление органов самоорганизации, которые есть сегодня. Вот теперь давайте по поводу новых выборов. Что такое выборы? Выборы – это ведь не только голосование, которым можно воспользоваться условно во время с помощью современных IT-технологий. А ведь выборы – это создание участковых комиссий – раз, это выдвижение кандидатов – это два, это регистрация политических сил – это три, общественных организаций. Четвертое – это агитация, чтобы я не случайно говорил о том, что для нас важна легитимность, это большее количество участия наших избирателей. Потому что если 5 человек завтра в онлайн проголосуют, это не есть представительный орган. Создавайте общественную организацию, идите работайте. Я думаю, что и поэтому, и потом только уже само голосование и, соответственно, подсчет голосов. Правильно Бекир Ага сказал о том, что если даже в американские выборы смогли вмешаться, и то, вы понимаете, Соединенные Штаты Америки, крымско-татарский народ. С другой стороны, большая часть избирателей крымско-татарского народа где проживает? На оккупированной территории. Кроме того, если мы говорим уже о выборах, я уже на протяжении 3 или 4 лет на различных международных площадках, в первую очередь это ОБСЕ и ООН, у которых есть мандат такой, я неоднократно выступал, что крымские татары лишены права избирать свои органы самоуправления. И это нарушает ряд статей Декларации ООН о правах коренных народов и ряд других, там и конвенций и так далее. Таким образом, я призывал и ОБСЕ, и ООН содействовать тому, только под наблюдением или при содействии ОБСЕ или ООН мы можем провести такие выборы. В другой, какой-либо вариант он не подходит. Потому что мы должны это четко понимать и смотрите, ведь ситуация за все эти 7 лет. Как вы думаете, Российская Федерация хотела взять под контроль представительные органы? Я вам отвечу, хотела. И были попытки. Были попытки, когда первично пытались договориться с Меджлисом, перетащить на свою сторону. И в 2014 году это были достаточно сложные процессы. Вот это сложные процессы, а не то, чтобы заявлять о том, что якобы сложный этот. Далее были попытки, в том числе, когда в соответствии с регламентом Курултая и положением о выборах созвать Курултай и, соответственно, объявить выборы может 1/3 делегатов. Вы думаете, не были попытки собирать подписи для того, чтобы инициировать потом выборы Курултая? Именно это было и в 2015 году, в 2016 году. Это сорвалось, не получилось. Потому что достаточно высокое политическое сознание наших делегатов Курултая. Третий момент, когда в итоге, вспомните, пытались россияне заменить мусульманский так называемый Курултай, который проходил очередной, и подменить светским Курултаем, то есть тот, который имеет функции, именно представительские функции. Вспомните, российские СМИ вовсю там пытались преподнести после того, когда был переизбран Эмир Али Аблаев на мусульманском Курултае, они пытались напичкать своими людьми и таким образом пытались преподнести. То есть борьба за представительство, она будет продолжаться. И Российская Федерация на всех международных площадках пытается показать, что Меджлис не есть представительный орган, что крымские татары это не коренной народ. Поэтому, когда мы говорим об этом, то мы должны четко осознавать и нести ответственность. А давайте тогда разделим теперь, когда мы говорим о втором вопросе, о втором вопросе усиления самоорганизации. Вот теперь здесь это другой и очень важный вопрос, он болезненный вопрос. Важный вопрос в том, что а как сделать так, чтобы Меджлис работал более эффективно? Как сделать так, чтобы делегаты Курултая работали более эффективно? На самом деле на местах люди, многие в большинстве своем все-таки сохранили и действительно относят себя и к делегатам Курултая, и к местным Меджлисам и так далее. Другой вопрос, мы понимаем, если они будут говорить, что они члены Меджлиса, то вы в начале передачи сказали об этом. Поэтому были ряд предложений. Да, вот как раз-таки созвать Курултай онлайн сегодня можно. Сегодня технологии позволяют. И не Zoom, а совершенно другие программы. Я изучал эти программы, и я участвовал в подобных мероприятиях, где, сидя на месте, можно проголосовать, и соответственно, появляется, вот как в Верховной Раде, табло, и там голосование все показывает. Но здесь есть ряд моментов. Вот теперь ряд моментов других. Во-первых, для того, чтобы сессия Курултая состоялась, должно принимать участие не менее 2/3 делегатов Курултая. Это первое. Мандатная комиссия должна подтвердить этих делегатов Курултая. Электронно это можно сделать. Но другой момент. Средний возраст сегодня делегатов Курултая как раз-таки тех людей, которые не могут быть не все пользователями свободными именно вот этих технологий. Это раз. Во-вторых, делегаты Курултая у нас
не только представлены центральными городами, но и в том числе и отдаленными селами и так далее. И поэтому не у всех есть нормальный доступ к интернету. Это два. А третий, то, о чем было сказано, а здесь как раз-таки в том числе может быть тоже вмешательство в внешней структуры. Ну, мы понимаем, вы понимаете, о ком я говорю. Кроме того, есть спецслужбы Российской Федерации. И голосование, одно дело, человек участвует на Курултае, там, допустим, в Бахчисарае, или участвует в Киеве. И поэтому, если, ребята, когда мы говорим либо о выборах, либо о процессах, вы хотя бы поезжайте тогда в Крым, организуйте там какую-то агитацию, и я посмотрю, что дальше будет происходить. А те люди, которые находятся в Крыму, они реально пытаются работать, но это уже другой вопрос. Мы пытались каким-то образом самоорганизовать или усилить работу, и учитывая то, что на сегодняшний день состав Меджлиса, Меджлис есть. Мы признаем, что часть членов Меджлиса, они стали коллаборантами. И на основании этого их действия были приостановлены, поверьте. И только конференции Курултая, которую вы вспоминали 2018 года, было опять же рекомендовано Курултаю их, скажем, исключить. А дело в том, что мы, как члены Меджлиса, мы не можем, это избирательные органы, и поэтому выборные органы, и поэтому мы не можем их исключать полностью. Мы их приостановили. При этом мы исходили из следующего. И мое было предложение следующее. На данный момент нам необходимо провести ревизию. Что может сделать, во всяком случае, Центральная избирательная комиссия, ревизионная комиссия, плюс мандатная комиссия, сколько у нас живых делегатов Курултая. Я имею в виду реальных делегатов Курултая. Потому что за это время десятки делегатов Курултая реально умерли, физически умерли. Ряд делегатов Курултая на самом деле просто отдалились, дистанцировались. А ряд делегатов Курултая, может быть, и стали сотрудничать, в том числе с оккупационной властью. И поэтому для нас важно, чтобы Центральная избирательная комиссия мандатная подтвердила то количество, и от того количества оставшегося тогда можно было бы, и не только онлайн, но в том числе и в Киеве, провести сессию Курултая, но в соответствии с положением, в соответствии с регламентом Курултая. И только тогда, когда есть кворум, можно, соответственно, выбирать или довыбирать, или подтверждать полномочия председателя, или, скажем, членов Меджлиса. И поэтому в этом плане мы четко должны отрабатывать. Первый заместитель Меджлиса крымско-татарского народа Нариман Джилял, который включается к нам тоже по скайпу из Крыма. Хош келдиңиз, Нариман Бей. Салям алейкум, достлар, Искендер Бей, Осман Бей. Сразу вашу позицию. Я не знаю, насколько вы связаны обязательствами Чатам Хауса по воскресной встрече в Меджлисе крымско-татарского народа говорить, что можно говорить, что нельзя. Личная позиция Наримана Джиляла возрождать то, что возрождаемо ли вопрос, это нынешний состав Курултая, и в более широком контексте в тотальное переизбрание всех органов местного самоуправления в нынешних условиях оккупации. Я сразу скажу, что в анонсированной встрече я участия личного не принимал, но позиции мне примерно известны. Мы обговаривали с рядом участников этой встречи эти разговоры, и в большей мере я здесь соглашусь и с Бекиром Мамутовым, и с Искендером Бариевым, моими коллегами, в том, что на данный момент отсутствуют условия для проведения полноценного избирательного процесса. К сожалению, это так. Слишком большое количество рисков, и те люди, которые организовывали выборы делегатов Курултая еще в 2013 году, прекрасно знают, какие это колоссальные трудности даже вот в свободное время, на свободной территории. И сегодня, позвольте, когда Украина дискутирует по поводу того, проводить ли выборы и как, и лишать ли там избирательного права тех, кто на оккупированных территориях Донбасса проживает, а мы вот тут почему-то хотим побежать впереди всех и что-то изменить. Но я сторонник того, что эти вопросы можно обсуждать, нужно обсуждать, привлекать их к обсуждению все заинтересованных молодых или седовласых лиц и, в принципе, на перспективу думать и закладывать какие-то позитивные тенденции, вещи обязательно нужно. Более того, Искендер Бей об этом прекрасно знает, да и все люди, которые в теме, что и до 2013 года, и после разговаривали и вели очень серьезную работу по реформированию органов национального самоуправления, где
колоссально новые вообще для нашей системы вещи обсуждались, в том числе вот в 2013 году была реализована впервые прямая избирательная система, не через выборщиков. Нет, это мы обсудили, Иван Андрей. Это понятно. Я позволю себе вас тогда прервать. Я сейчас замечаю в этом разговоре небольшое противоречие. С одной стороны, аргумент противников проведения выборов – это умение России вмешиваться в избирательный процесс и брать под контроль, не говоря о том, что крымские татары полностью находятся практически полностью, да, кроме небольшой части, которая на свободной территории материковой Украины находится в оккупации, и, соответственно, ну, как минимум 4/5, да, 80% делегатов должны избираться от оккупированной территории, от Крыма. Но сами же вы вспоминаете в разговорах о том, что даже в советское время, во времена работы инициативных групп, удавалось собирать при той репрессивной машине Советского Союза подписи под наказом народа, которые собирали, я не помню, 20 тысяч, 60 тысяч. Но это разные вещи. Подождите, петиционные кампании, я думаю, и сейчас вполне они реальны. Если мы берем, там, допустим, какую-то проблему в Крыму, и, соответственно, с этой, будь то экологическая или еще какая-либо, это петиционная кампания. А мы говорим о институтах представительных, и поэтому здесь ни в коей мере этого сравнивать нельзя. Почему я и вспомнил или привел инициативные группы? Там совершенно другая структура была. А здесь мы самоорганизовались, мы представляем представительные органы. И эти представительные органы, извините, они должны проходить все этапы демократических выборов для того, чтобы их признавали все международные структуры, и в том числе украинское государство. Мы сейчас понимаем, что речь упирается еще в технологию и в ресурсы. Понятно? И прежде всего в человеческие ресурсы. Мало кто готов об этом говорить, что даже если будет принято решение вдруг каким-то образом, по какой-то технологии, какой-то совершенно сумасшедшей электронной или почтовой, или растянутой во времени на границе, где можно будет, пересекая, голосовать, мало ли какая система может возникнуть, мы понимаем, что нет человеческого ресурса для технической организации этих выборов. Но даже мы привыкли говорить об этом в контексте выборов в европейских странах, где все выборы проходят долгий избирательный процесс, и все происходит в один день. Есть другие избирательные системы, и даже Конгресса Соединенных Штатов Америки, где обновление каждого созыва происходит не тотально одновременно, а происходит со временем. Например, Сенат обновляется на 1/3 каждые 2 года, если не ошибаюсь. Такая система. Ну, да? допустим, в Чехии там есть Сенат, и там есть Палата представителей. О чем я говорю? Возможно ли рассмотр этапного обновления Курултая для того, чтобы он заработал, для того, чтобы 2/3 могли начать работать? То есть такой эдхоковский вариант, когда 6-й созыв не полностью исчезнет, но 7-й возникнет, когда, условно говоря, ресурсов хватило сегодня провести выборы в Алуште, а через месяц ресурсов хватило провести и защитить эти выборы, в конце концов, там, в Харасу-Базаре, в Белогорске, и таким образом за год-два выйти из этой ситуации. Вот вы мне ответите на вопрос, Усман, как можно провести белогорские выборы, к примеру? Вот как? Давайте исходить из нескольких моментов. Во-первых, первая проблема вот той позиции, которую вы как бы моделируете. Первое — это то, что все эти изменения нужно ввести в нормативное поле. Конечно. Сделать это может исключительно Курултай. Мы в 2018 году попробовали, ситуация на данный момент еще более ухудшилась. То есть собрать Курултай и принять эти изменения, а потом по ним действовать вот по модели той или иной, это первая трудность. Я не говорю невозможность, я говорю, это очень серьезная трудность, и надо это все просчитывать, сидеть и так далее. Мы делали пробный такой шар, когда после конференции, одно из решений конференции касательно вот фиксации существующего положения, мы собирали подписи делегатов под ним и смогли собрать около 125 подписей, то есть вот это необходимое большинство. Но с тех пор, это уже вот несколько лет, ситуация тоже поменялась. Кто-то больше боится, кого-то с нами, к сожалению, уже нету и так далее, и так далее. Но второй момент, еще более глобальная угроза, очень серьезная угроза, это когда мы в несвободной ситуации на оккупированной территории проводим выборы. Меня больше беспокоит не то, что здешние власти будут препятствовать этим выборам, а наоборот, то, что они дадут отмашку активно в них участвовать. И какой Курултай, с какими делегатами вы на выходе получите, и эти
делегаты, какие решения будут. Не в том ли стиле, как вчера Айдар Исмаилов, сделать заявление, принимать решения и так далее. То есть вот об этом нужно тоже думать. То есть несвободная ситуация, оккупированная территория, она может породить несвободный, нездоровый Курултай. Да, если проводить выборы вот в этой ситуации. Это самое главное, на мой взгляд, угроза. Не технологии, не процесса, а именно вот этот фактор. Тогда мой вопрос к вам обоим. Все-таки Центральный Меджлис и его лидер, и предыдущий лидер, которого называем мы лидером крымско-татарского народа, многолетний Мустафа Джемилев, и часть все-таки активных членов Меджлиса находится здесь, и фактически это может дать контроль над самим процессом проведения, да? Над процессом утверждения списков избирателей, над процессом списков уже политических сил, которые будут принимать. Возможно, ad-hoc'ом надо принимать решения и другие, например, отказа от мажоритарной системы, которая подвержена больше влиянию, а перехода максимально на пропорциональную систему, которая позволит на материковой свободной части проконтролировать и уменьшить влияние Российской Федерации на результаты такого выбора. Но здесь, смотрите, я еще раз хочу повторить то, что, в принципе, сказал Нариман, да? Есть процедурные моменты. Процедурные моменты, когда есть положение о выборах, которое должен поменять только Курултай. И, соответственно, должны подтвердить или избрать новую Центральную избирательную комиссию. Никогда Меджлис не занимался выборами. Меджлис только и местные региональные меджлисы, они обеспечивали технически организацию выборов, но не вмешивались в процесс, потому что выборы организовывала Центральная избирательная комиссия Курултая. И ни Бариев, если его не изберут Центральную избирательную комиссию, ни Чубаров, ни кто другой не могут вмешиваться в этот процесс. И поэтому здесь мы, опять же, когда говорим о таких вот технических моментах, они и создают определенные сложности. Ведь нужно, чтобы в первую очередь там принял решение Меджлис о созыве Курултая, о том включил повестку дня. В повестке дня должен собраться кворум Курултая, должны внести изменения. Даже то, что говорите вы там, выбирать там по каким-то новым там технологиям или методам, в том числе там с IT-технологиями и так далее. То есть это все должно быть урегулировано соответствующими положениями. Ну и я еще раз тоже поддерживаю Наримана в том плане, хочу обратить внимание, ведь я не случайно в середине нашей передачи сказал о том, что были попытки взять под контроль и Курултай, и Меджлис, и Нариман не даст мне соврать. И я не исключаю, что и сегодня есть определенные какие-то попытки и планы. И поэтому давайте мы сегодня, поднимая эту тему, не будем подыгрывать. Не будем подыгрывать тому, чтобы полностью дискредитировать тот еще более-менее работающий представительный орган, который воспринимается сегодня на достаточно высоком уровне в мире. Вы так сказали, более-менее. Кстати, поговорим тогда о более-менее работе. Насколько я помню, нет положения Курултая о возможности электронного сбора, да, Меджлиса, но тем не менее Меджлис для кворума сейчас собирается в том числе в электронном виде, и это все работает. Нет, это разные вещи, подождите. Дело в том, что когда мы говорим о выборах, это целый политический процесс. Когда мы говорим о собрании членов Меджлиса, там уже регулирует положение Меджлисе. И положение которое должно приниматься Курултаем. Положение о Меджлисе принимается Курултаем, да. Но положение о Меджлисе, как раз-таки там четко прописано то, что кворум считается тогда, когда принимает участие на заседании Меджлиса не менее 2/3 членов Меджлиса. И, соответственно, уже какая форма, там в положении не прописано, через Zoom, или там, когда мы все собираемся в одной комнате и так далее. Поэтому, когда физически мы видим присутствие того или иного члена Меджлиса, когда мы видим, что у нас соответствует кворум, то мы имеем право принимать решения. Другая форма, которую мы как раз год назад активизировали, это восстановили работу или перезагрузили работу как раз президиума Меджлиса. Вот как раз-таки президиум Меджлиса, он от заседания, от решения к решению Меджлиса может принимать решения. И, соответственно, у него есть такие полномочия. Я задам вам в соответствии с положением простите, Меджлиса. возможно, вопрос немножко вам покажется провокационным в том смысле, что предыдущий год это был год пандемии, но вы оба 2 из 33 членов Меджлиса крымско-татарского народа, 7 человек коллаборанты, насколько я понимаю, и они автоматически не принимают участие. Вот сколько заседаний Меджлиса было в 2020 году и сколько решений принято, о которых мы можем говорить, что это есть решение Меджлиса?
Да, Нариман, бей, давайте. Вопрос интересный, но, к сожалению, я говорить об этом не могу, и это вопрос безопасности моих коллег, и мы все это прекрасно понимаем. Именно поэтому в 2016 году, накануне буквально принятия решения о запрете Меджлиса российским судом, было принято решение Меджлиса о том, что мы фиксируем ситуацию такой, какая она есть, и мы передаем председателю Меджлиса полномочия, вернее, это и есть его полномочия, мы просто о них напоминали, принимать ряд решений, проводить какие-то встречи и так далее, и так далее. И долгое время Рифат Чубаров пользовался этим правом, созывая так называемый совет, куда входили и члены Меджлиса, некоторые делегаты Курултая, депутаты, лидер крымско-татарского народа Мустафа Джемилев и так далее. В скором времени мы понимали, что это не совсем, наверное, такая эффективная конструкция, и стали многие члены Меджлиса настаивать на том, что нужно оживить работу президиума, что, собственно, вот в конце 19 века, Багышларсес, у нас век, год, да, сейчас примерно равны. Было сделано, и теперь вопрос идет, знаете, как всегда. Осман, проблема не столько в формах, проблема в содержательной части. И суть заключается в том, как каждый из членов Меджлиса готов осуществлять свою деятельность, насколько председатель готов осуществлять функции контроля, функции многие управленческие и так далее. Здесь у нас всегда, в принципе, были проблемы, об этом Искендер может много рассказать, и любой член Меджлиса. Вот эту работу нужно поправлять. Об этом нужно много говорить, откровенно, и информационную работу, и многую другую работу. Ну, когда я задал вопрос, какие решения были приняты, о чем мы будем говорить, какое решение Меджлиса, мы как раз говорили не о форме, а о содержании уже. Для того, чтобы понять, какие решения принимаются на национальном уровне. Условно говоря, когда мы говорим, Украина не рассматривает, не принимает законы о статусе коренного народа, о топонимии и прочее, мы не знаем, есть ли решение Меджлиса внести или уполномочить депутатов внести до такой-то сессии или до этой. Мы не знаем об этих процессах, мы не знаем об этих решениях. И рассматривает ли Меджлис такие вопросы? Здесь есть одна проблема, да? Почему вы не знаете? И действительно, я как член Меджлиса и как член президиума Меджлиса, я всегда должен подходить самокритично к этому вопросу, и поэтому я попытался и попросил, давайте разделим выборы от вопроса об усилении работы, да, самих органов, которые существуют. И действительно есть определенные проблемы. Хотя решения мы принимали, и они печатались в том числе. Другой вопрос, что если бы у нас допустим, есть действительно слабые стороны. Вот, допустим, сайт Меджлиса крымско-татарского народа, он не активен. Хотя я считаю, что это должен быть первоисточником вообще о проблемах крымских татар, о ситуации с крымскими татарами. Это критично, и я как член президиума Меджлиса также говорю, что это есть проблема, и ее нужно исправлять. И вы бы тогда могли бы на сайте Меджлиса крымско-татарского народа сейчас же прям загуглить и увидеть, не загуглить, а открыть и прочитать те решения, которые принимались. А на самом деле были у нас заявления, были обращения, мы готовили, я лично участвовал в разработке проектов таких решений и заявлений, поэтому это было. Другой вопрос, другая, на мой взгляд, слабая сторона, над которой нужно сейчас. Нужно, конечно, усилить внутри, урегулировать эти процессы. Это и положение о каждом управлении, потому что управления немножко меняются. Это и положение о самом президиуме, потому что есть положение о Меджлисе, о президиуме нужно урегулировать этот вопрос. И это вопросы открытые, над которыми нужно работать. И действительно, это задача всех членов Меджлиса, задача руководителей управлений. И, допустим, есть ряд предложений, которые направляются в том числе председателю. Поэтому здесь, я вам даже больше скажу, совсем недавно делали исследования о деятельности Меджлиса и дали эту аналитическую справку, нам предоставили, где в том числе как раз-таки и были те замечания, о которых я сейчас сказал. У нас до конца эфира всего 1,5 минуты, и раз вы оба противники перевыборов, ссылаясь на то, что это вопросы безопасности и потери управляемости и перехода контроля под оккупационные силы Российской Федерации, прежде всего в случае проведения, тогда у вас по 40 секунд ответить на вопрос, каким образом, и попытайтесь оба ответить более-менее конкретно и технологично, можно возродить то, что
Ну, если вы считаете, оно возрождаемо. Курултай, Меджлис. Нариман Бей, давайте начнем с вас. Ну, во-первых, я не противник выборов. Я с удовольствием участвовал бы в их организации и проведении, если мы найдем такую форму, которая нивелирует или минимизирует те угрозы, о которых мы говорим. Во-вторых, я считаю и всем моим друзьям, коллегам, молодым людям, с которыми я общаюсь и в Киеве, и в Крыму, я говорю, что помните традиции национального движения и не обязательно цепляться в своих пожеланиях за какие-то структуры, а проявляйте собственную активность. Не зря это раньше назывались инициативной группой. Проявляйте инициативу, и тогда мы сможем... Нариман Бей призывает призывать. Моя принципиальная позиция о том, что сейчас никаких выборов проводить в Курултай нельзя, потому что они нереальны, и мы подыграем нашему Нет, мы сейчас говорим, все, мы это поняли. Попытка возрождения, попытка возрождения сегодня, какая попытка? Это, конечно же, нужно усиливать работу действующего Меджлиса крымско-татарского народа, и я вам говорил о том, что каким образом нужно провести ревизию, усилить работу и, соответственно, привлекать к этой работе молодежь. Мы привлекаем, мы зовем. Вот все, кто хотят, то те приходят и работают. Я сам прошел все этапы от молодого активиста, и нас никто насильно не заставлял. Мы всегда приходили и работали. Независимо от статуса, делегаты Курултая или нет. Я позволю себе такую ремарку, что я не услышал конкретных предложений по возможности реанимирования, прежде всего, системы Курултая. Возможно, думал, что члены Меджлиса как минимум предложат мотивационные ролики сделать о каждом члене Курултая, не знаю, каким-то образом придать публичности каждого делегата Курултая, и таким образом... Давайте еще членов Меджлиса и дадим как раз туда... Эскендер Бариев, член Меджлиса крымско-татарского народа. Из Крыма был на связи Нариман Джилял, первый заместитель председателя. Это был Прайм на телеканале НТР. Халнас Бестен. Русия Авропадагы тәртіпні бозды. Литваниясы Украинаға ярдым етежек. Литвания Жумхуриетінің президенті Гитанас Науседа юқары шурада Украин тілінде чықыш yapты. О Украина Литвания девлетчілігі ве умуми ғалебелер аққанда қатырлатты. Президент Науседаның сөздеріне көре Литвания евел олғаны кібі Украинаның иттифақдашы. Русия тарафындан Қырым işğalini tanımай ве Қырым платформасына қосылacaklar. Наші народи разом захищали дорогі для європейської цивілізації вартості, пошану до верховенства права, свободу людини і демократії. Литовсько-українську спільність проявлено в спільних героях. І хоча минуло 7 років від військової агресії, яка зруйнувала міжнародний лад і злагоду в Європі, ми, литовці, далі твердо кажемо: Крим – це Україна. Işgal etilген Қырымда милли кімлік ве инсанларның дини бақышлары себебінден басқалар өткерілмей. Украина ве халқара жамаатчылығының бейанатлары ялан. Бұны işgalчілерге бойсынған Қырым муфтисінің муавины Айдыр Исмаилов Русия президентінен Қырымның ичтимаи иқтисади меселелеріне бағышланған мушавереде айтты. Айдыр Исмаилов Владимир Путинге işgalның 7 елы девамында Русия ярмадада амелге кечірген лейхалары үшін минидарлық білдіріп, шу сырада хан сарайының зулімже реставрация için erkesna işğalının 7. yıllığının hayırlap Rusiya prezidentini Ахмеджетте kuruculuğu devam etken Cuma Cami açılışına davet etti. Заявление зарубежных стран, в том числе и Украины, о якобы притеснениях по национальному признаку, ущемлению прав мусульман Крыма. Все это является неправдой и не соответствует действительности. Хочу вас попросить, чтобы меценаты и подрядные организации побыстрее завершили все запланированные работы, и мы вместе с вами открыли двери этого прекрасного храма для богослужения.
Жами ишгалынан 5-ші еллығына açılmaq керек еді. Açılış 2 елға кеч қалмақта. Шымдылықда абаданлаштыру ішлері өткерілмекте. Путин муддетлер пандемиядан себеп сұрылды дей. Иш жедвеліне уйса жами açılышына келмеге шандырды. Русия президенті Ярмадада Қырым татар тіліне девлет статусы берілгенінен мақтана. Ама девлет органларында ана тілінде лаф етме имкені олмағаны Қырым татар мектеплерінің сайысы эксілтілгені оны ичте мерақландырмай. Путин өз мұражатында Қырым татарларыны халық оларақ дегилде Ярмада иәлісі кабадландыра. Многое изменилось, надеюсь, что многое изменилось в жизни и в понимании своего места в Крыму крымско-татарского населения. Потому что произошло то, о чем крымские татары мечтали, думали в течение многих лет, и чего никогда не удавалось достичь. Ну, первое, что касается чисто материальных вопросов, это, по сути, легализация недвижимости. Ялан сөзлері үшін жемаат ве Аллах оғынды жауап бережектір. Айдар Исмаиловнан Путин оғынды япқан чықышына Меджлис рейсінан бірінші муавина Нариман Жилял сесленді. Оқайды еткенне көре Исмаиловта Путинге Қырымда олған керчекні айтмаға имканы бар еді. Ойсе бұл имканны құлланмады. Бұл вазиетке түшіп, О жақында бір түшінсен, қорқсан, өледе ола білі. Ама сенден Русия президентінен лаф етмеге имканы шықса, не сені тоқтата керчегіні айтмаға, тіл мевзусында, дин мевзусында вейлахри. Не үшін не сені өле бір мечбур ете, яланлар сөйлемеге. Мен бұны ағнап боламай. Асылында ағнап боламын. Әлбетте, бұл адамлар, о кебе адамлар мұтлақ жемаат өгінде. Ve Аллах өгінде жауап бережеклер. Русия тешвиқатшысы тарафындан интервью сорғы. Ишгалчылер незаретінде олған Крым 24 телеканалының мұхбир Олег Кричков патлайжым модделер ішлеп шығаралмасында қабатланып ФСБ тарафындан тұтылған Крым реалии фрилансері Владислав Есипенканы камера оғынде сұраштырды. Да бір асылған қабатлав Украина мақсус қызметлері үшін видео шығарылмасыдыр. Ишгалчылерінің таққатшылары кібі тешвиқатшы Есипенкадан Крымда насыл видеолар шығарғаны кімге насыл йоллағанынен мерақ. Какие материалы вам просили снимать? Что вы делали там? О жизни в Крыму, людей, выборы, какое состояние водохранилищ. А что еще вы снимали? Блиц-опросы. Вы снимали положительные материалы, отрицательные? Все. А опубликовались какие материалы? Разные. Редакция сама определяла. Қырым соқақларында сұравлар ве сусыз қалған Қырым су анбарлары. Ишгалчылерінің версиясына көре Украина мақсус қызметшілеріні бұл малыматлар пек мерақландыра ки атта Есипенкаға Эрмени базар жибарында олған силя едегі ерін ачықлағанлар. Тешвиқатшылар атта бұл операцияның кураторны белгілегенлер. Бөле чекімлер бір журналист үшін ади бір ишдей журналист Николай Семина. Оны да Азатлық радиосының мұхбирі оларақ Қырымда тұтқан еділер. Оның сөздеріне көре ишғал етілген Қырымда бір мұстақыл журналист басқа алдында. Есипенкаға қаршы есе қабатлаулар уйдурмадей. Зрозуміло, журналісти фотографують мітинги, це місце масового перебування людей, десь в бібліотеці, десь іще, де люди збираються, завжди фотографують люди. Тобто ці всі звинувачення – це абсурд. І в цьому немає жодного складу злочину. Більше того, цим займаються і українські, і російські журналісти. Тобто це ж саме звинувачення можна було висунути будь-якому російському журналісту, який працює в Криму. Ақ қорчалайчылар қайдеткенне көре ишгалчылер Есипенканың давасынен Қырымда Украин жасус ве истихбарачылары бар деп көстермеге істейлер. Мабос ФСБ незаретінде олған адвокатнен иш тұтмасы үшін янына мұстақыл қорчалайчыларны кечірмейлер. Його, по суті, ховають від того, щоб він отримав правовий захист. Це також свідчить про те, що це політична справа. Важливим моментом, якщо говорити про адвокатів, є те, що його адвокатом зараз за призначенням, тобто, по суті, це адвокат від ФСБ, виступили знов сини Глазова. Нагадаю, що ми, як правозахисники, вже не перший раз фіксуємо її, тому що вона була в багатьох інших політично мотивованих справах, де також закидали шпигунство.
ФСБ Владислав Есипенкоға басқа еткенінде онан омыр арқадашы да емен шымды Киевде. Қадын айтқанына көре ақайы өз урбасында дегел ве котекленгені көріне. Есипенко тұтылған изоляторға мектуплеріні біле кечірмейлер. Екатерина омыр арқадашынен телефонен лаф еткені вақыт, оңа басқа етіп мұстақыл адвокатлары Эмиль Курбединов и Алексей Ладинден вазгечмеге мечбур олғанын аңлаған. Я попыталась возмущаться, как и почему ты же нам этим связываешь руки. Он дал однозначный и твердый ответ, что другого адвоката быть не может и не будет. Он не может это сделать. Честно говоря, весь этот разговор был шифром для меня, потому что для себя я расценила как предупреждение, что не едь сюда. Потому что наш папа – это настоящий пример мужской чести, он никогда бы не подставил свою семью. Екатерина Есипенко Украина президенті ве омбудсменге ақайы азат етілмесінде ярдым жолмаға мұражат етті. Кеченлері қанунсыз яқалануыны Америка Бірлескен Девлетлерінің ақ қорчылайжылары тағбих етті. Қырым прокуратурасы есе Украина ватандашы қанунсыз тақып етілгені ечін жинайдава башлатты. Владислав Стужук, Заман, АТР. 29 ел эвелсі Украина акимиеті Қырым татарларының талапларына еріне кетірген олса, ярмада тақдиры башқа ола біледі. 1992 сенесі мартының 19-ында Қырым татарлар Украина юқары шурасы оғынды топлашқан еді. Акция іштіракчілері парламентке меджлиснен Курушев от керілмесі талабынен мұражат беріп, Украина акимиеті Қырымда Қырым татарларының деблетшілігі ғайрыдан тікленмесі аққында сияси бейанат япмасыны талап еткен еділер. Бұндан соң Қырым татарларынан митингіні Беркут дағытмаға тырышты. Көскесіжі газ ве ризна таяқлар қоланылды. Келечек күн бірқач бен инсан топлаған митинг олып кечті. Мартның 27-сінде юқары шураның президиумы мұражатны бақып, талапларны қозогіне алмады. Горловка жеварындаки жеңкте 55 яшында Украина мудафачысы Виктор Пасика иляк oldu. Анда işgalciler артиллерия, граната атыжы ве бұйық калибрлы тертибатларына құланған. Құршын сержантның башына теген, оны құртарып оламадылар. Азақ денізі ялысындаки Украина арбилері позицияларына 120 калибрлы майынларнен ұжым еткенлер. Оғыз штабында хабер еткенлеріне көре işgalciler атышуларны тоқтатмай. Украина арбилері қаршы атеш açқанлары вақыт атешкес режимі бозы деп бейанатлар тарқата. Ерлі сакинлеріне есе Украина бұйық женг башлатажақ деп қорқыза екенлер. Населенню на тимчасово окупованій території в Донецькій та Луганській областях нав'язується відчуття загрози ескалації бойових дій Україною. Російські окупаційні адміністрації використовують штучно створену суспільну напругу для забезпечення призову чоловіків віком 18-27 років на строкову військову службу. У такий спосіб противник намагається зменшити неукомплектованість своїх підрозділів особовим складом, причиною якої є небажання місцевого населення поповнювати лави оперативного угрупування російських окупаційних військ. Салям алейкум, добрий вечір. Це продовження телемарафону «Сейф АТР» – онлайн-концерт в підтримку телеканалу АТР. Гостями сьогоднішнього концерту будуть дуже автентичні музиканти. Творчість кожного з них – це ціла історія і наука. Задля того, щоб зібрати стародавні українські і кримсько-татарські пісні, вони були в експедиціях по всій материковій Україні та навіть в Криму. Про це вони більше розкажуть під час концерту. А зараз я їх представлю. Максим Бережнюк – український музикант, віртуоз, вокаліст, співзасновник гуртів The Dukes, Київ етнотріо, Баламути та інших. Віртуозно володіє грою на традиційних духових інструментах України та всього світу. В його колекції біля 100 відомих і рідкісних народних інструментів. Він може зіграти навіть на кульбабці. Так? Так. Ну і також в нас в студії прекрасна і талановита етноспівачка, етномузиколог, композитор, вокальний тренер, ініціаторка та солістка проєкту візерунчасті пісні Сусана Карпенко. Асілям алейкум.
Салям алейкум, друзі. Дуже вам вдячна, що ви прийшли сьогодні підтримати телеканал АТР, подарувати нам свою творчість. Розкажіть, як настрій? Чудово. Прекрасний. Класно. Що сьогодні будете дарувати нам? Яка сьогодні у вас програма? Ну, ми би хотіли сьогодні представити якраз таку програму, яка була у витоків візерунчастих пісень, коли ми тільки вдвох з Максимом починали, такий камерний склад. І сьогодні будуть звучати традиційні наспіви з Полісся і награвання, будуть звучати наспіви і награвання з Карпат. Також представить Максим свою колекцію інструментів, ту, що взяв собою частину так, колекції. це ще невеличка, так? Скільки тут інструментів у вас? Я не рахував, десь 15, але будемо скорочувати, щоб встигнути. Звичайно ж, прозвучать кримсько-татарські пісні в нашому виконанні сьогодні. Дуже чекаємо на це. Добре, я залишаю вас тоді грати, співати, і потім до вас ще приєднаюся. Добре. Отож, ми нашу програму розпочнемо з поліського блоку, ми його так називаємо. Це традиція Рівненщини, Житомирщини. І пісні, які входять в нашу програму, це дещо з експедиційних записів, а дещо із вже такі оживлені наспіви зі збірників фольклорних. Ми їм, як то кажуть, дали друге життя. І, власне, наша з Максимом творчість почалася з того, що ми разом почали співати поліський матеріал. І потім вже так співали, що захотілося потім і грати, і робити якісь такі аранжування. Ну, от, власне, з наших таких дуже теплих і дуже улюблених наспівів почнемо. Ой, на горі сухой дуб, ой, на горі сухой дуб, я до оленею решок, я в оленею решок, я в оленею решок. Подає милий голосок. Ой, як же мені голос дать, ой, як же мені голос дать. Висаду на вішеньки шум'ять, саду вішеньки шум'ять, саду вішеньки шум'ять, об нас люди говорять, і про тебе, про мене, і про тебе, про мене, що ти є ходиш до мене. Коли ходиш, то ходи, коли ходиш, то ходи, повору не роби, бо то серце поговори, бо то серце поговори. Я не твоя, ти не мой. Ось така пісня з Полісся. І зараз хочеться трішечки таких весняного настрою, бо вже воно так по-весняному трішечки. Да? Тому я попрошу Максима пограти нам на свищику, так? Розкажи трішки про нього. Називається свищик, це така традиційна іграшка наших діток. Ось вона в вигляді пташечок різних, там зозульок, півників. Ось має теж два отвори, чи 4, чи 5. Ось і на таких свищиках грали наші дітки. Ну і дорослі теж бавилися разом з дітлахами. І зараз вам трішечки такої весняної музики.
Так, добре. Наступний наш номер. Також він. Це буде теж пісня з Рівненського Полісся. Називається вона «Пойду по садочку», і вона буде супроводжуватися грою на дудці-викрутці. Це такий теж така традиційна сопілка на Полісся. Чому назва викрутка? Тому що спосіб її виготовлення викручували середину таким штирем. Ось, і тому назва цього інструменту дудка-викрутка. Ось. Так от вона виглядає. Ось. І зараз я буду грати на ній і співати. Пойду по садочку, вириву по лісточку, буду покривати милої слідочку. Буду покривати милої слідочку, щоби вітер не звіяв, пташки не ходили, щоби мою милою другим не любив, щоби мою милою другим не любив. Другі полюбили та й причарували, не солону страву вечеряті давали, не солону страву вечеряті давали. От слухала тебе і так прямо наче десь на узліссі сижу біля там в лісі на Поліссі і чую, як десь пастух грає на сопілочці. Насправді класно. дуже часто в традиції поліській співали такими дуетами. Один міг грати на духовому інструменті, а інший співати. От ми зараз з Максимом зобразимо теж варіант, коли я буду співати жнивну пісню, а він буде грати. Сено моє, сено, под тобою вода, плакала дівчина по козаку щодня. Плакала, ридала, зличенька змарніла, видно по дівчині віночок жаліла. Не жаль мені вінка, не жадної речі, розпустила коси, да й встелила плечі.
коски розпустила, плечки устелила, пошла за нелюба, жалю і наробила. Ой, жалю, мой горький печалю, да прийшов нелюбий, зайняв ю всю лаву. Прийшов мой миленький, негде йому сісти, негде йому сісти, вечероньки з'їсти. Так, трошки суму такого напустили, да? Такого меланхолії. Ось, і зараз трішечки веснянішого настрою. Зараз весняночку заспіваю, таку трошки іншу, теж з Полісся. Сереє госе, середобє, леє чистому полі, гречко поєл. Беже дівчино, позаймай го, се поцалай парубка в чорнеє вус. Хоч позаймаю, то й не чуже, є хоч поцалую, то золоте. Хоч поцалую, вони м'янями, леє я в його саду, садила слив, садила сливи, ще й полєво, лов'ярено любила, да ще й кохав. Ну, а зараз ответочка. Ну, давай. Зараз тепер я поспіваю під дудку, ще одну таку поліську дудку, яка називається дудка-колянка. Чим вона відрізняється від дудки-викрутки? Теж способом її виготовлення. Дудка-викрутка способом викручування, а дудка-колянка розколюванням деревини на дві частини, і потім просто воно склеюється на дві частини. Ось якщо можна приблизити, то можна побачити тут ось, де цей розріз був і де він склеєний. Це теж така характерна поліська дудка. Ну і зараз теж поспіваю трішки. Як запряжу воли половеє, та й накладу ярмати совеє, та й накладу ярмати совеє, дай зору я нєву дай на сею хмелю весу.
жениться на молодого, бо то жениться на молодого. Тепер заспіваємо разом, так? Давай. Так. Я ще хотіла додати, сказати про те, що ці пісні, які ми співали, кілька пісень до того, вони більш такі архаїчні, можна сказати, в них мелодія більш така мінімалістична, і в основному це були переважні більшості або рання лірика, або календарно-обрядові пісні. А зараз заспіваємо з Максимом лірику вивідну, трошки інше, ви почуєте, що трошки по-іншому поліфонія будується. Отож, яка буде пісня, Максим? Ти ж вибираєш. Ну, давай, да повінь. Да повінь, давай. Да повінь, буйон ветер, в зеленому гаю. Прибудь, моє миленькое, з чужого краю. Прибудь, моє миленькое, з чужого краю. О, як же мне прибувати в зеленій краї високе, ой, як мені прибувати в чужий край далек. Ой, як мені прибувати в чужий край далек. Глубокие колодези, залезные круче. Прибудь, мой миленькой, мне без тебе скучно. Прибудь, мой миленькой, мне без тебе скучно. Да як пощо я чорну галку на море риби єсть, ці не принесе чорна галика, йоди милого звесть. Ці не принесе чорна галика, йоди милого звесть. Лети, чорна галко, лети, не вибавля, ой, за 3 часи, за 4 назад зворочайсь. За 3 часи, ой, за 4 назад зворочайсь. Наказував же твоє миленькой, коби не журила, не журися, моя милая, я тут не журюсь. Не журися, моя милая, я тут не журюсь. Не журися,
моя мила, я її тут не журу, усати там і казамоші, я її тут уженюсь, ти же там і казамоші, я її тут уженюсь. Ну, Гарно зазвучало. Так. під кінець, тому що насправді для нас ця от сьогоднішня така імпровізована зустріч з Максимом, вона для нас також, ну як би сказати, трошки сюрпризна, приємна сюрпризна, тому що ми насправді останнім часом менше разом співаємо, але все одно це для нас прекрасний привід представити українську традицію. І причому я хотіла ще сказати, чому ми називаємо цей проект «Візерунчасті пісні», тому що в мелодіях дуже багато орнаментики, таких мелізмів, різних прикрас, які притаманні традиційному Поліссю, традиційній музиці Полісся. Тому ми це співаємо, бо нам це дуже подобається, дуже близько душі. Ну і зараз ми так підійшли до... до чого? Підказуй мені. До кримсько-татарського блоку, так? блоку. Я би хотіла ще раз сказати про те, що повторитися ще раз, що ми, якби сьогоднішня зустріч, вона і, зокрема, звичайно, присвячена підтримці каналу АТР, і ми приєднуємося до цього марафону по підтримці каналу. І хочеться, щоб канал процвітав, жив, щоб було багато різних програм, музичних в тому числі, і щоб ми теж приходили до вас часто і співали. І зараз я трішечки пару слів хочу сказати про ці кримсько-татарські наспіви, які будуть звучати. Просто мені дуже близькі якісь речі кримсько-татарської музики, бо в 2005-2006 роках я в складі такої експедиції фольклорної разом з моїм чоловіком Мілею Фетисовим, який очолює організацію Асоціацію молодих дослідників фольклору, яка, власне, в 2006-2005 роках ініціювала ці експедиції за підтримки Міністерства молоді та спорту. І тоді ми поїхали в Євпаторію і записували музикантів, таких старожилів, які живуть на околицях Євпаторії в такому поселенні Ісмаїл-Бей. І це були такі надзвичайно цікаві спогади, тому що ми приїжджали, ми жили в готелі в Євпаторії, а щодня виїжджали в експедицію в Ісмаїл-Бей і спілкувалися з такими вже жіночками похилого віку, які нам розповідали купу різних історій про своє життя, про взагалі якби про ці всі складні перипетії свого життя, бо вони повернулися в це якби поселення і там поселилися вже в такому, власне, якби зрілому віці, і співали нам багато цих кримсько-татарських пісень, і, чесно кажучи, місцями я впізнавала наших бабушок з села. От коли ми їздили в інші райони України, записували український фольклор, оцей настрій, оце такий якийсь, не знаю, любов до свого фольклору, до своєї традиції, от я впізнала просто цей такий дух, якби, любові цієї. І ми тоді записали дуже багато різного матеріалу. Крім того, я хочу просто, якщо дивляться цю програму зараз, подякувати, звичайно ж, всім, з ким ми спілкувалися в Ізмаїл-Беї, і так само подякувати такому музиканту Сервєру Мамбетову, з яким ми познайомилися в Євпаторії, який грав на той час в гурті «Хайтарма». Сервєр, вам дуже дякую теж за те, що ви тоді до нас приходили в готель і грали нам прекрасні кримсько-татарські наспіви і співали. І він також допомагав потім транскрибувати ці тексти і розуміти, про що пісня. Ну і, звичайно ж, прекрасному ансамблю «Крим», правильно я кажу «Крим», в місті Сімферополь, де ми також приїжджали в гості до них і записували, і вони радо погодилися нам представити своє надбання. Отож, це були прекрасні такі часи, такі спогади. І зараз перша пісенька, вона, правда, буде з досвіду вже нового, тому що нещодавно я співпрацювала з музикантом Усіном Бекіровим, який мені запропонував зробити з ним джазову таку якби обробку цієї пісні, але зараз вона прозвучить просто в акапельному варіанті. От заспіваю так, як я її вже відчула, без всяких обробок. Екі чешмі ян-яна. Екі чешмі ян-яна, су
içtim kana kana, seni doğuranana, olsun bana kaynana. Sala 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 sana yavlığının, bir mektuple bildir seni savlığının. Sala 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 sana yavlığının, bir mektuple bildir seni savlığının. Bir dalda iki kiraz, birin al biri beyaz. Men seni çok severim, men mektupçik yaz. Sala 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 sana yavlığının, bir mektuple bildir seni savlığının. Sala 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 sana yavlığının, bir mektuple bildir seni savlığının. Bir dalda iki alema, birin al birin alema. Men seni çok severim, tez ol peşimden kalma. Sala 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 sana yavlığının, bir mektuple bildir seni savlığının. Sala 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 sana yavlığının, bir mektuple bildir seni savлığının. Ну от, що пам'ятала трішки там цей, ну, сподіваюся, що вдалося. Мені якось ця пісня дуже полюбилася тим, що вона така мінімалістична, але в ній якась є просто якась така заворожуюча мелодія. От, якась вона така мені дуже мила. А зараз ми з Максимом виконаємо пісню ліричну «Кадифе», «Денікі сесі». У нас буде це в супроводі дудука, трішки імпровізований такий варіант, але ми спробуємо це зробити. Може, без вступу зразу? Зразу? Ну, давай, тільки тональність мені, дай.
yastığın yok. Kadifeden iki sesi, bahçeden gelir sesi. Oturmuş sazını içeri kuzucuğum, ciğerinin koşesi. Oturmuş sazını çalar nazlı gacivan, ciğerinin Ну і тепер переключаємося на Карпати, на таку трошки рухливішу музику, так? І зараз, Максим, представиш інструмент. Інструмент, який заїхав до Карпат з Італії на початку ХХ століття, називається він зозулька, або ще кажуть окарина в світі. Да? А от у нас в Україні він є назву зозулька, тому що імітує спів зозулі. Зараз ви все почуєте. Різних звірят, пташок і також весільні обрядові мелодії із запису Михайла Тимофієва, відомого українського мультиінструменталіста. Ось він грав ці мелодії і грає.
Я чуть не затанцювала. Я думаю, що глядачі, мабуть, точно затанцювали. Зараз іще одна. Ще один інструмент хотів показати Карпатського регіону. Це така гуцульська сопілка. Називається вона денцівка. І я вам заграю фрагмент танцю гуцулка. Цей танець може виконуватися і півгодини, а колись старші люди казали і до 2 годин без перестанку. І було таке наче змагання весільних музикантів і тих, хто танцює, хто кого переможе. Ну і хто програв, той виставлявся. Фрагмент, не буду до ранку грати, фрагмент танцю гуцулка. Так, ну тепер пісню давай. Зажурилася, засмутилася. Ще один інструмент духовий. Називається цей інструмент телинка. Він цікавий, цей інструмент тим, що в ньому немає ігрових отворів, як на різних флейтах. Там, бачите? Просто суцільна трубка, свисток, а раніше навіть і не було свистка. Просто суцільна трубка, вона сквізна. І в чому унікальність цього інструменту? В тому, що музикант грає мелодію таким чином, що чим сильніше він туди вдуває, тим вищий звук. Тобто таких по обертонах йде звук. І від цього утворюється мелодія, і пальцем він прикрашає різними орнаментами, різними прикрасами такими музичними цю мелодію. Я шматочок заграю, а потім зразу до пісні. І ще також покажу, як використовується традиційний такий прийом – гра на бурт, або, кажуть, гра з бурдоном. Це коли музикант тримає горлом один звук.
Зажурилася і засмутилася молодаю дівонька, що не скошена, не зромажена, зелена дібрівонька, що не скошена, не зромажена, зелена дібрівонька. Наймила вона і наймила вона, косарів 44, щоби скосили та й зромадили сігорета й долини, щоби скосили та й зромадили сігорета й долини. Косарі косять, косарі косять, а вітрик повіває. Бідненька вдова й молоденька я, серденькою їває. Бідненька вдова, молоденька я, серденькою в'їває. Це була лірична пісня із Гуцульщини, села Космач Франківської області. А зараз давай, Максим, візьмемо дримбочку і таке щось дуже веселе на ній заграємо. Теж із Гуцульщини. Це інструмент, дітки його називають чарівний ключик. Ось він такі створює магічні звуки. Ходи, мати по ганку, ходи, мати по ганку, визирає від ранку, визирає від ранку. Та все ручки привертає, та все ручки привертає, невісточки визирає, невісточки визирає. Творить, мамко, новий двір, творить, мамко, новий двір, де невістка, як козір, де невістка, як козір. Творить, мамко, фірточку, творить, мамко, фірточку, бо привели невістку, бо привели невістку. А високу, як ялину, а високу, як ялину, а червону, як калину, а червону, як калину. Девойко се, сунцо противила, ай, сунце ярко, лепша сон од тебе.
Ай, брата твого месяца ясного, де три чекали пото двойко, ай, да погреє Петрове в руціне, ай, спружить у ти, де воячко лице. Сидить заєць на вербі, сидить заєць на вербі, да співає молоді, да співає молоді. За шовкові торічки, за шовкові торічки, дала свої квіточки, дала свої квіточки, за шовкові покріве, за шовкові покріве, дала квітку ще й вінець, дала квітку ще й вінець. Ой, не плачте, моя мамцю, не плачте за мною, не плачте за мною. Ой, як буду молоденька, буду ще з тобою, буду ще з тобою. О, ну оце ми вже й дійшли до завершення фінального нашої завершення. програми. Так. І хочемо зараз заспівати наприкінці нашого виступу ще одну кримсько-татарську пісню весільну. І хочемо запросити до гурту, до нас, до компанії, заспівати разом з нами пані Аліє. Просимо вас. Так, мене чутно? Дякую, друзі, супер. Це було прямо вообще супер. Я не могла утриматись, мені хотілося за камерою аплодувати вам. Супер, дякую. Особливо за виконання кримсько-татарських пісень. Це було дуже, дуже надзвичайно просто. Дякую. Насправді, хотілося б частіше виконувати кримсько-татарські пісні. У нас все ще Звичайно, попереду. і у вас, на вашому каналі також. Тому бажаємо, звичайно, щоб така нагода в нас була ще і не раз. А я нагадаю, що всі наші концерти проходять наживо. І зараз ми заспіваємо кримсько-татарську пісню, яка називається «Явором да салгернен бою». Так. Salgırının boyu aman ostuğanım datoyu. Yavrum da salgırının boyu aman ostuğanım datoyu. Kefeden kerişten can koyden kelgen ozumden tuğanım soyu. Kefeden kerişten can koyden kelgen ozumden tuğanım soyu. Baş duvar aman aynı git salgırına su var. 60 baş 70 baş duvar aman aynı git salgırına su var. Uzahirge kız besin kaday anası babası cılay. Uzahirge kız besin kaday anası babası cılay.
датою. Yavruda salgının boyu, aman astığanımın datoyu. Kefirden keriştin, can koydun kelgin, ozumdan tuğanım soyu. Kefirden keriştin, can koydun kelgin, ozumdan tuğanım soyu. Çok sağ olунuz. Велике вам дякую. Дуже дякую. Супер. Дякуємо. Дякую, що підтримали телеканал АТР в такі наші скрутні, на жаль, часи. Підтримуйте канал АТР. Підтримуйте, приходьте, співайте. Так, приходьте, співайте, Грайте. розповідайте, грайте, так, даруйте свою радість, щирість та настрій. А я нагадаю, що всі наші концерти проходять наживо. Сподіваюсь, що цей концерт вам дуже сподобався, як і мені. Адже сьогодні з вами були унікальні музиканти Максим Бережнюк та Сусанна Карпенко. Це був онлайн-концерт в підтримку телеканалу АТР. Підписуйтесь на наш сайт, підтримайте нас на Патреоні та чекайте на наступний цікавий концерт кожної п'ятниці на телеканалі АТР.